ребят, как обычно, у меня что-то с интернетом. Глюк с интернетом, так скажем. Так, Бегун, как я обещал, вечерний ночной стрим. Я опоздал, у них кидаты yani. Да никак невозможно. До ума довести этот, свои эти, так скажем, принадлежности на столе, чтобы этот вести эфир. Так, вроде все установил как надо. Манда получается слева YouTube, а здесь сейчас будем, наверное, в ТикТок включать, потому что, ну, у меня в ТикТоке-то эфиров нету. Будем включать там по 10 минут, вот так, наверное. Погрузка, загрузка, я не знаю. Может, один ТикТок только грузить. Сейчас попробуем, да. Сейчас сообщим им тоже, как бы, эфир типа начался. И, наверное, этот, люди подойдут тихонько как. Так. Так, Беркеше, Рахмат. Сейчас вот здесь тоже сделаем этот эфир, так скажем, в ТикТоке. Эфир в ТикТоке. Так. Здесь надо его. Такой. Так, где-то чертов. Вот так вот. Чтобы отличалось. Можно вот так сделать. Так. Так. Таких кише. Ну, давно не читали, что-то будем читать, наверное, да? Поэтому пройдемся по новостям. Так, сразу с этих начнем. С Куштау Байрам. О, там целая куча. 180 у меня не просмотренных. Что накидали за все это время. Ну, как сегодня было, точнее вчера уже, сегодня только вчера, Мигрантлар, туда-сюда, об этом мы уже говорили. Шулай. Так, давайте включим тогда вот эти тиктоки только. Тоже. Так, салям, тикток. Начинаем стрим. Пока у меня эфиров нету, поэтому, если кому интересно будет, заходите в YouTube. Башкортостан 2024. Ну, хотелось бы с такого начать интересного момента. Сейчас, чтобы Башкортостан, Татарстана, чтобы уж. Так. Ну, давайте вот с этого начнем. Что-то вот про Башкортостан что-то написано. Ну, тем, наверное, очень много, но давайте прочитаем про это. Не знаю, кто это закинул. Салям, брат. Салям. Так. Татарская библиотека. Вот с этого начнем. Чтобы... Ну, я тему эфира что-то назвал, Инда. Что там я назвал, не помню уже. Так, Гумеров Ф.Эх. Законы Российской империи о башкирах, мишарах, типтярах и бобылях. В сборник включено более 430 законов и указов, принятых с 1649 года с соборного уложения царя Алексея Михайловича до 1913 года,
до начала Первой мировой войны. Эти законы широко освещают политику Российской империи по отношению к башкирам и раскрывают ее колониальную сущность. Книга рассчитана на историков, краеведов, юристов и тех, кто интересуется прошлым башкирского края. Вот как раз Башкортостан Турунда. Сегодня я говорил об этом, точно вспомнил. Я закидывал еще к себе тоже в Телеграм о том, что вся вот эта история, которая дает нейросеть, эта чертовая нейросеть, она вся дается обманным путем. Все лживое говно, которое эти, так скажем, историки писали в узком мире, все монашулай верны, бізге китеріп тағалар нахрен, даже уже в нейросети ложная информация. Вот как, я не знаю, вот дойдем до этого или нет. Где-то я закидывал, надо прочитать прям. Как про Сиантус они писали, хрень полная, то, что там. Ну, кстати, давайте зайдем, поищем это место. Сейчас у меня в Телеграме. Как-нибудь сейчас найдем. Он был отдельный. Как там они пишут, что типа, ну, типа убили там или что-то там проиграли, что-то такое вот они пишут. Не то, что там был геноцид, резня и так далее. Они об этом не пишут. Точнее, не они, нейросеть даже так пишет. Это получается, значит, нейросетька укытканлар уже. Нейросетька укытканлар, вот я даже наткался сегодня, я не стал смотреть, нейросеть типа проверяет на Коран и на Библию. Вот получается, уже они, может, и это знают, но надо посмотреть, поинтересоваться. Это получается как раз из той темы, что они уже дают, так скажем, ну, ложную информацию. Вот как раз давайте вот это вот. Я его как бы переводил, но потом я доводил его сам уже, что это все в истории, там туда-сюда. Так, на английский я его переводил через Google. Ну, я его дописывал. Сейчас куда-то я закидывал, сейчас, секунду. Про эту историю, про ту историю. Про Башкортостан. Ну, и когда я начал тот день. Столько этого накидали здесь. Дойти бы до него. Я просто хочу тот абзац именно прочитать, чтобы начать эту тему, и дальше уже будем от этого склоняться. Вот. Так, если я не удалил его, куда-то я его... Нет, невозможно найти его. Угу. Нашел. Вот. Это я задал вопрос какой-то, типа какой-то вопрос не помню, и тут вот такая фигня. Вот нашел наконец-то. Нафиг. Брикилометр. Полная ересь. Не помню, я читал или нет в тот раз. Манаманда. Резня в Сиентусе, Сиантова 1736 года – это одно из трагических событий в истории Башкортостана, связано с подавлением восстания башкир против Российской империи. Вот нинди сузинды был. Подавлением. Это раз. Потом исторический контекст. Башкирское восстание против российской власти происходили с конца 17 века, в первой половине 18 века. Особенно крупные восстания произошли в 1704, 1711, 1735, 1740-х годах. Они были вызваны ужесточением налоговой политики, насильственной христианизацией мусульманского населения, захватом башкирских земель, русскими переселенцами.
Восстание 1735-1740 года было одним из самых кровопролитных, окей. В 1736 году командующий русскими войсками Иван Кириллов и генерал-прокурор Василий Татищев проводили жесткие карательные операции против башкир. Резня в Сиентусе весной и летом 1736 года российские войска начали массовые репрессии против башкирского населения. Одним из самых страшных эпизодов стало уничтожение башкирского аула Сиантус-Сиантово. Все. Дальше идем. По данным историков, аул был полностью сожжен, женщины, дети и старики были убиты, уцелевших увели в плен или отправили на каторгу. В этих карательных акциях участвовали регулярные части русской армии, а также служилые казаки и калмыцкие отряды. Вот это интересно. Последствия. В результате карательной операции 1735-36 года погибло десятки тысяч башкир. Многие башкирские семьи были разорены и земли отданы переселенцам. Восстание продолжалось до 1740 года, но было жестко подавлено. Вот, запомнил даже это слово. Жестко подавлено. Жестко подавлено. И что? Все, он дальше уже не прет. Почему? Потому что он скатал с истории, этой дерьмовой истории узкожопых. Вот в чем самый прикол, блин, здесь. Башкиры были вынуждены принять российское подданство на новых, более жестких условиях. Память о трагедии. Сегодня в Башкортостане помнят эти события как часть национальной истории. Вопрос о колонизации, о сопротивлении Башкирии, трагедии таких сел, как Сиантус, остается важным для историков и общественности. Все. Көрдіңіз? Бұл сөздер, знаете, вот, типа, нейросеть даже поверхностно об этом рассказывает. Какого хрена? Она вообще, по идее, не должна знать. Уже воткнули, потому что. Почему она, я не знаю, откуда он черпает эту нейросеть, блин. Значит, там люди сидят. Там люди сидят и тебе просто с гугла тебе кидают вот эту хрень. Находят и тебе кидают вот это дерьмо. Которое даже, я не знаю, до такой степени коротко здесь все накинуто. Даже откуда они его вытащили, да даже там, где мы читаем в этой нечестной истории, так скажем, лживые истории, там и то больше написано. А это здесь прям вот прям там, блядь. Это как он, блядь, это делает? Вот это интересно, блядь. Но самое главное, блядь, нахрена нейросети вот эта херня? Значит, блядь, это уже нейросеть придрочена, получается, это лживой истории России, блядь. Значит, его кто-то старательно выпустил, эту нейросеть сраную, блядь. Вот самый интересный вопрос, блядь. И это чат GPT. Чат GPT в этот сраный. Я не знаю, чей он, блядь. Просто киши көргөсө. И вот задавай нахрен туда вопросы. Вот и учись, блядь, в школе там или где-то еще, блядь, учи, блядь, какие-то истории, блин, по этой чат GPT, где пиздеж идет уже изначально из этой истории России. Нахрена нам тогда такое счастье называется? Где ты задаешь вопрос, а тебе дают тот же самый, что в Гугле наебано. Вот не понял, блин. Я чисто просто на эту тему хотел перейти. Ну, так и так уже перехожу иногда. Но вот эту хрень невозможно нести, блин. Поэтому, наверное, если кто знает, то закиньте мне в Телеграм, если у кого есть, прям PDF книги настоящей нашей истории Башкортостана, Татарстана. И мы оттуда будем вот так абзацами это все дальше уже захерячим куда нужно. До ума будем доводить. Картинки, звук, голос, вот это. Кто будет читать это все. Примерно так. Шундыхаль Дуслар. А это еще один только пример был это. И потом там про Татарстан то же самое, там какая-то хрень полная. Я сегодня грузил вроде про Татарстан чуть-чуть. То же самое там взятие Казани. Вот здесь вот, я не знаю, правдивость или нет. Вот Татарлар пусть тоже послушают. Давайте его тоже лучше совместно сделаем, потому что этот, сейчас вот это запишу, чтобы честно было, да, Татарларда, чтобы этот понимали. Так, 3 февраля, сейчас вот этот. Ника, о, салям, Ника. Ника, что, не спится?
у Путина нужно спрашивать. Да, ну, слава богу, 30 человек хоть сидят. Доброе утро всем. Кто там из Башкортостана, Казахстана, Узбекистана. Так, 3 февраля. Просто удивительно, насчет Украины тоже, надеюсь, мы там сейчас дойдем до него тоже. Удивительно, Ника я закинул, ты видела, нет у меня в Телеграме? Удивительную фигню, короче. Какие-то евреи сраные выдернули, я только сегодня вот охренел я, в Инстаграме, из Инстаграма вытащил. Выдернули 2 украинских флага, получается, и выкинули в мусорку. И повесили вместо украинского еврейский флаг. Вот этот чертовый, голубой. Вот это меня вообще взбесило. Что за хрень? Что-то не понял я. Сейчас. Вот это... ТикТок достал меня. Липнет какие-то музыки, блин. От чего они липнут? Зачем липнут? Я их не ставлю. Это чертовый музон липнет, блин. Избавиться от него надо. Перекрывает звук. Чертовый. Так, сейчас. Нет, не видел. Это где, в Украине было? Вот я тоже не понял, где это, да. В Украине? Не знаю. Мусорка такая, круглая мусорка, огромная, как в Европе. И туда закинул. Такая мусорка, ну типа огромная, круглая мусорка, вот как у нас вот здесь. Ну, в Украине есть такая мусорка? Сейчас покажу. Я же его закидывал как раз себе, везде закинул уже. Куда надо, куда не надо. Везде закинул. Сейчас покажу. Так, я же его сейчас снимал как раз. Сейчас, секунду. Куда-то я его загрузил уже. Самое удивительное, что я его и на Инстаграме увидел, я заскриншотил сразу. Да ну нахрен. Черт. Сейчас, секунду. У меня интернет не тянет опять. Тупой интернет. Так, сейчас вот этот телегу я начну, чтобы народ подтянулся в телеграм. Так, ну а так вот в новых телеграммах у меня я их в оба телеграмма закинул сразу. Сейчас скажу, сколько людей посмотрело его. Один человек посмотрел. Пипец просто. И, точнее, телеграм говорит, тикток. Вообще тикток такое говно, я не могу понять даже. В другом 7 человек посмотрело. Начинать новое, это такой себе кошмар. Никто ничего не смотрит. Спят, наверное, может завтра посмотрят. Сейчас найду. Давай отсюда вытащу, я его покажу. Вот же. С тиктока, блин. Вот. Где звук? Что за хуйня, товарищи украинцы? Опа, опа. Вот. Это украинский флаг? Флаг Украины? Я вахуй, я вахуй. О, бля, что за голубые нахуй флаги пошли там какие-то? Голубые флаги. Видишь, даже скрин я даже ничего не удалял, просто в ТикТок закинул. Что такое, а? Опа-на. Вот сейчас он что-то скажет. Опа-на. Это Израиль, говорит, детка. Двое, короче, лезут. Один, как обезьяна, полез на столб, выкинул. Тот подобрал, другого выкинул. А третий кто-то снимает. Я просто в ахуе, блядь. Но самое интересное, это, говорит, Израиль. Знаешь, в Израиле это. Ну, да, может быть такое. Такие мусорки в Израиле могут быть, как в Европе. Наверное уж. Они тоже такие же. Провокаторы. Не знаю, по мусоркам не хожу. Да,
Причем тут мусорка, имеется в виду, это я в Инстаграме делаю. Это когда загружено, я не знаю. Так. Все, сейчас, ладно. Идем дальше тогда. Насчет этого теперь. Сейчас я дальше поставлю запись, так скажем. Так, может, это в Израиле было, он вроде футболки. А, ну вот в Израиль ты и был, он же говорит, это Израиль, говорит, детка. И украинское все выкидывает и запихал свои эти, получается. Нет, ну просто интересно. А может, это узкожопые так сделали в Израиле? Вот этот момент интересен. Так, вот здесь вот тоже меня чат GPT убил, блядь. Просто тема Башкортостана, Татарстана, я хочу вот с этого начать, и потом дальше пойдем по всяким темам. Ну, он же явно говорит, на русском говорит. Это получается, значит, в Израиле просто, типа, они расслабились, типа, ну, типа, это же Израиль, типа, здесь израильский флаг должен висеть, нахрена, типа, украинский. И там два украинских флага висело вот так, они все выдернули и засунули свой этот ебаный голубой флаг. Так, в 1552 году произошло одно из ключевых событий в истории России. Взятие Казани войсками Ивана IV Грозного. Предыстория. Это чат GPT. Вот, пиздит или нет? Давайте вот проверим, где он охуевает. Казанское ханство, существовавшее с 1438 года, было одним из осколков Золотой Орды. Оно часто совершало... Оно часто... Вот это меня убивает, блядь. Оно часто совершало набеги на русские земли, что стало одной из причин решения Ивана IV о завоевании Казани. Прикиньте, вот это такую хрень нести, да, я просто херею, блядь. Оказывается, наши набегами шли, блядь, на Москву, блядь. Нахуя, блядь, если Москва, ебаный в рот, платила уже в то время дань, блядь. Как она набегами могла ходить? Вот это меня убивает, блядь. Пиздеж. Осада и взятие Казани. В августе 1552 году русские войска, около 150 тысяч человек, прикиньте, вот 150 тысяч человек. То же самое, та же ходка сейчас в Украине. Орда приперлась в Украину. Маленькую Украину. Приперлась Орда, блядь. И вот прикиньте, около 150 тысяч человек, оказывается, подошли к Казани и осадили город. Обороной руководил хан Едигер Мухаммед. В Казани находилось около 30 тысяч защитников. Всего лишь 30 на 150. Русские применили осадную технику, в том числе подкопы с закладкой мин. Понимаете, они уже в то время занимались взрывами, блядь. Поэтому сейчас они долбят Украину, блядь. Одно и то же, блядь. Эта история ебаная никогда не закончится, блядь. Я просто охереваю от того, что он где-то катает этот чат GPT, блядь. Это всю хрень, блядь, откуда он вытаскивает. Но самое интересное, что он несет ихнюю лживую, блядь, историю, блядь, нам доносит, блядь. Нахрена, если мы так это все, даже лучше этого чат GPT знаем, блядь, как это было. 2 октября 1552 году русские войска после мощного взрыва под стенами ворвались в город. Завязалась ожесточенные бои. К 3 октября Казань была полностью взята, ханские войска уничтожены, часть населения перебита или пленена. Итоги. Первое. Казанское ханство прекратило существование и вошло в состав русского государства. Второе. Началась активная христианизация и колонизация Поволжья. Третье. Христианизация и колонизация. Ну, понятно. Третье. Основана Казанская епархия. Четвертое. Был построен новый Кремль. Пятое. В честь победы Иван IV приказал построить Покровский собор, собор Василия Блаженного в Москве. Завоевание Казани стало важным этапом создания многонационального российского государства. Ну, вот видите, понимаете как? Они сломали, грубо говоря, хребет той власти. И после этого вот это все и пало. После вот всего вот этого, блядь. Если Казань не пала бы, нихуя никто не пал бы, блядь, там.
Вот самое ошибочное вот здесь и было, блядь. Мы вот это должны исправить, блядь. Ну, вот такой вот хрень. Коротко, вот так примерно, вот так написано. Ну, здесь не знаю, где пиздеж, но, по крайней мере, здесь, ну, так скажем, идет так бы, ну, коротко, но, ну, так скажем, блядь, невнятно, так скажем. Где-то он скатал эту хрень. Ложь. Это... Так, ну-ка, сейчас прочитаем. Вот татары на связи. Так, узкие постанову клепают. Это же те, типа, наехавшие узкие после развала РССР. Ложь. Да ты стратег, причем хреновый. Так, иди нахрен так. Он собирает информацию из интернета. Во, он собирает информацию из интернета. Мне кажется так, да. Потому что он быстро так выдает, блядь, когда вот какую-то хрень, если спрошу, он долго думает. А когда какую-то вот спросишь, ну что там было? Он быстро такой, хуяк, блядь, за секунду отдает, блядь. Я херею просто. Ваня Грозно хотел взять земли уральские, они даже не сами взрывали. Там им в этом помогали то ли немцы, то ли еще кто-то. Сами они бы не осилили, даже несмотря на огромный перевес в войске. Вот оно что, да? Вот видите, вот даже по идее, блядь, история, да, до такой степени, блядь, нахрен исковерканная, блядь, что мы даже не знаем настоящую свою историю, блядь. И татар, и башкиртов, и вообще всех нахрен. Какое-то дерьмо нам учили за все это время. Вот так вот. Ну, короче, вот это я хотел сказать, но потом пройдемся еще там, пойдем. Давайте сперва по мировым местам пройдемся, что происходит вообще. Потом дальше уже. Внутрь опять зайдем. Может быть. Поковыряемся, если... Так. Что там пишет? Неапольский. Meine Fresse, es ist etwas Besonderes, klingt es komisch. Ist aber so. Bisschen Deutsch. Keine sprechen Deutsch. Так. Что за хуйня И тут? президент говорит о том, что, ну, есть еще один способ закончить конфликт. Это если перестать финансировать и поставлять оружие, то война кончится... 1,5-2 месяца. 1,5-2 месяца. И президент говорит о том, что... Вот этот момент кто-то оборвал, Уфа военная. Ну-ка, что он говорит? Путин из его карманные... и его карманные коллаборанты типа Царева все время твердит, что они смогут выиграть войну, если Украине перестанут поставлять оружие. Зачем они все время подчеркивают, что могут выиграть только у безоружных? Это же какой-то позор. Если твоя армия может побеждать только безоружных противника, то это не вторая армия мира, а говно. Понимаете? Ну, я не знаю, блядь, который этот хуй, блядь, в лимузине, блядь, спрашивает его, вот этот дотошный, блядь, очкарик ебаный ихний, подлизной, блядь, журналист, блядь, как его, Зарубин, блядь, фамилия наша, блядь, Зарубин, аузана тащим. Этот черт говорит о том, что, блядь, вот этот, вот чё как, блядь, ну, типа, блядь, у Путина постоянно какой-то пиздеж, блядь, он даже не может, блядь, уже конструктировать, или как это слово, блядь, сконструктировать, блядь, произнести не могу. Конструктировать, нахуй, свой ебаный, блядь, предложение, сказать, блядь, что-то путное. Нет, он говорит, нас наебали, нас обманывали, нас 10 лет обманывали. Блядь, ты, Путин, уебок, блядь, старик, тупой, блядь. Как тебя, если 10 лет обманывали, как ты разводился-то, блядь? Вопрос у меня возникает, блядь. Вот несколько дней я вот не могу стримить,
из-за интернета, блядь. И я столько вопросов возникло, блядь, у меня от того, что, блядь, уже где-то неделю этот егошний пиздеж мы слышим, блядь, где-то, да, ну, как неделю, блядь, слышим так 25 лет, конечно, блядь. Имеется в виду то, что он сказал, блядь, мы не можем, нас наебали. Как тебя наебали, если уебок, блядь, тебя кто-то там не держал, блядь, или что-то не делал, не заставлял, чтобы ты наебывался. Вот это я не могу понять, блядь. Как его кто-то наебал, блядь. Меня вообще, его отмазки тупые нахрен, блядь, достали меня, пиздец, блядь. Поэтому я всегда ей говорю, давайте поедем нахуй на Москву, блядь, долбанем эту Москву нахуй, вытащим этого хряща ебаного нахуй и спросим, сука, кто тебя наебывал, блядь? Давайте вопрос ему зададим, кто тебя наебывал, блядь? Вот покажи пальцем, блядь, кто тебя наебывал, где наебали тебя? Вот это меня убивает нахуй, блядь. Пиздец нахуй. Вот это меня вообще пиздец убило нахрен. Что его кто-то наебывает уже, блядь, 10 лет там или 25 лет наебывает. Я не могу понять, блядь. Как можно, блядь, главу государства, такого нациста, блядь, наебать? Че он нахуй, девочка что ли, целочка, блядь, чтобы его кто-то наебал, блядь? Старик, блядь, 72 года, блядь. И как, вот, хз, блядь, нахрен, почему Европа, блядь, Зеленский, американцы не могут ему ответить, блядь, уебок, слушай меня нахуй. Ты или, блядь, нахуй вылазишь с этой Украины нахуй, пиздуй нахуй оттуда, блядь. Или нахуй пизда тебе, блядь, нахрен. И все, и полетело на Москву что-нибудь нахуй, большое и огромное что-нибудь такое. И долго-долго, чтобы оно не без остановки летело, пока, блядь, не стерли нахуй Москву полностью, блядь. Понимаете, вот как бы должен быть разговор быть, блядь. А то постоянно он ведет разговор как бандит, он типа, блядь, пальцы веером, такой весь такой, блядь, такие, блядь, нахуй, все там зыки, нахуй, невъебенные, блядь, нахуй, все такие, блядь, нахуй. Ну, чё, блядь, американцы, европейцы с ними чё, тискаются, нахуй. Таскаются с ним, блядь, уже не знаю сколько лет, нахуй, 25 лет, нахуй. Мозг выносят всем, блядь, всем миром, блядь, мозг выносит. Или все-таки нравится, чтоб выносил мозг, блядь? Вот этот вопрос мне. И потом Трамп гандон, нахуй. И заебал меня он уже, блядь. Говорит, ему вопрос задает. Говорил, не может ответить. Говорил, не говорил, блядь, тоже не отвечает, нахуй. А чё он-то чё телится, уёбок? Невъебенный петух, нахуй. До 20 января он говорил, блядь, нахуй. Вот сейчас я приду, нахуй, пиздец, все, 3 дня закончится, блядь. У него тоже. А нет, он говорил 24 часа, блядь. Тот говорил, за 3 дня Киев возьму. Этот, блядь, за 24 часа покончит с войной, блядь. Сука, что за петушатник, блядь? И Путин петух, нахуй. Этот узкожопый петух, а это американский петух, нахуй. Два петуха, блядь. Это реальных петуха. Не мужиков, нахуй. Это петухи только вот так пиздят, потом тянут, нахуй, кота за яйца, блядь. И ни хрена. А зато здесь, блядь, Путин рахатлянып, да, в кайф, нахуй, долбит нахрен этот, территория, блядь, Харькова, территория, блядь, нахрен Сумы, Полтава и так далее. Кто там еще, что там? До хрена что? Нахрена это, блядь, нам надо? Вот это каждый день мертвые души, так скажем, блядь. Каждый день кто-то умирает, блядь. Здесь уже заебало, блядь. Я считаю, что, блядь, нахрен мы не действуем, блядь. Мы не действуем. Вот наша вина, вот когда у нас что-то если спросят, что вы делали? Мы нихуя ничего не делали, нахуй. Мы не действуем, блядь, нахуй. Вот наш косяк это, блядь. Огроменный косяк, что мы не действуем. Все. Вот я на этой точке вот понял то, что, блядь, мы просто пиздим и ничего не можем сделать нахрен. Чтобы вот эта ебаная война нахуй или остановилась в разъебом Москвы, блядь. Или вообще, нахуй, блядь, закончилась раз и навсегда. Ни туда, ни сюда, чтобы все, остановили нахуй. Даже это не могут они сделать. Понимаете смысл? Как до такой степени нахуй люди опущенные нахуй, вот здесь в Европе и в Америке нахуй, что не могут этому хую заткнуть рот, блядь. И вот этого не могу понять, блядь. А вот так сейчас посмотришь, порой иногда, блядь, нахуй, Зелю, блядь, пусть он даже хоть хуёвый, блядь, президент, похуй какой, блядь. Вот так посмотришь, нахуй,
реально он какой-то, это, знаете, вот мальчик на побегушках. Вот ему реально не повезло, блядь, что он в эту тему вообще вошел, блядь. Он, наверное, думает порой, нахуй это мне надо было, блядь. А сейчас выйти не может, потому что в игре. Человек в игре, блядь. А с игры хуй выйдешь, блядь. Тут это, как говорится, казино, нахуй. Так скажем, блядь. Русское казино, блядь. Русская рулетка, блядь. Где ты, хуй ты выйдешь, не зайдешь, не выйдешь, блядь. Вот это... Ай, блядь. Поэтому я не знаю, как это все это остановить, блядь. Как это помочь, я не знаю. Вот у меня истерика порой иногда получается. Потому что тем самым еще Башкортостан с Татарстаном, другие регионы еще спят. Вдобавок к этому, блядь, нахуй. Едут дальше умирать, едут дальше убивать. И плюс еще, блядь, нахуй, потери, получается, населения с двух сторон. Вот это тоже не останавливается. Не знаю, блядь, этот полный какой-то хрень полная, блядь. И самое интересное, блядь, нахрен, люди, хоть и уже поменялся президент Америки, который должен был что-то сделать, блядь, не хотят останавливать войну, блядь. Вот самое меня что убивает, блядь. Сегодня уже, понимаете, сегодня, что, уже 3 февраля сегодня. 3 февраля, а этот хуй, блядь, нахуй, пришел, блядь, 20-го, блядь. 13 дней, нихуя никто ничего не может остановить. И у меня такое чувство вообще, что Путин долбит еще сильнее, блядь. Вот каждый день что-то долбежка, блядь. Вот мне кажется так. Он долбит каждый день все сильнее и сильнее. У него нет стопа. Нет стопа. Наоборот, усиление, наоборот, идет, мне кажется, блядь. Жесткое притом. Беспощадное. И меня вот это самое интересное еще что бесит, блядь, что э, окружение Европы из 28 стран ни одна сука не встала, не сказала, что, блядь, нахуй, вот этой хуйней, вот то, что Трамп телится, нахуй, пусть он телится, а мы должны помочь Украине остановить эту хуйню. Ни один вот из 28 стран, блядь, нахуй, никто ничего не сказал. И Англия, нахуй. Если она отдельная, нахуй. 29-я страна была раньше, наверное. А сейчас отдельная она. И она тоже молчит, блядь. За все это время. Даже похуй, да, не с прихода Трампа. Месяц прошел. С Нового года месяц прошел, блядь. А за месяц можно было бы не то, что войну закончить. Да вообще уже можно было бы там уже, я не знаю, порядок наводить уже, блядь. Везде, блядь. Не то, что, блядь, там война закончить, блядь. И люди, которые говорят, что мы сейчас не будем выводить, блядь, мы привезем, блядь, какие-то еще, блядь, ООНовские, блядь, нахуй помощь из Франции и так далее, блядь, вот это, как это, блядь, Красный Крест или как это, блядь, зона, как это, милитаризованная, или как это называется, блядь, нахуй, демилитаризация, что ли, вот эта хрень, блядь. Вот эту фигню, а если они хотят сделать, я считаю, что, блядь, нахрен, если они вот эту фигню сделают, блядь, то они сделали бы это 3 года назад, блядь. Вот 3 года назад они могли бы это сделать. Если бы в 3 года назад, во время войны, вот это чертово милитаризированное, блядь, войска, блядь, как это они называют его, примерно вот это я слышал. Если бы они вот это сделали бы давно, до 3 лет оно не тянулось бы, блядь. В феврале, да, будет 3 года? Вот где-то, да? Когда оно началось? 17-22 февраля, когда это началось? Будет 3 года. Ну, считай, уже 3 года, грубо говоря. Мобилизации 21 сентября, да? Старт мобилизации.
Шулай со взрывами помогали, у них не было таких средств и умения в этом деле. Ну, да, Варум Брахан Видас. Так. Сергей Сергеев пошел нахуй отсюда, узкожопая мразь. Так. У Ивана Грозного войска было полно татар. Без татар он не взял бы Казань. Так и сейчас будет. Сепаратисты будут усмирять их соплеменники, а мы, русские, поможем. Похрен на его порох, то, что они добились свою участие иностранных и специалистов по подрывном деле, это факт. А где же были великие мусульманские братья? Ну, Алексей, вот как раз-таки ты почаще ко мне в канал заходи, я как раз об этом и объясняю. Мусульманские братья, как говорится, за которыми сейчас наши топят, они, как говорится, не были их, точнее, блядь. Они в то время их подъебали и кинули. Поэтому суть идет моя, вот именно, нихуя не создавать нахрен Туран, Хуян, ничего. Разъебывать нахуй Москву будем мы сами. Вот башкортлар и татарлар будут. Если нормальные из Башкортостана, с Татарстана этот русские будут, я их даже узкими не хочу называть. Русские с Башкортостана, с Татарстана будут нормальные, которые против Москвы пойдут. Я, как говорится, их тоже могу взять с собой против Москвы. А если вы будете кабениться, говорить нахуй, я против Москвы не пойду нахуй, я против вас пойду или что-то в этом роде нахуй, или я в дома посижу нахуй, такая хуйня не прокатит. Такая хуйня не прокатит. Поэтому узкожопые, которые будут по краям, блядь, вот, в Самаре, блядь, нахуй, в Оренбурге и так далее, они все будут загнаны, нахуй, в московское болото, нахуй. Они нам, нахуй, не нужны. Сегодня как раз об этом где-то натыкались, мы об этом говорили. Мы будем об этом тоже говорить еще. Где-то натыкался насчет территориальных тем, короче. Да-да-да-да-да. Я закидывал еще, да, сегодня закидывал, мы будем еще, да, до него дойдем. Какой-то Сармамат или Сарфамат, блядь, ебаный ишак какой-то, блядь. Я его не понял, кто такой он, блядь. Который хрень нес, какую-то дичь нес сегодня. Сейчас найду я его. Как его, Сармамат или как это, Сарвамат, блядь. Какой-то черт, блядь. Минда первый раз вижу его. Откуда он появился? Так, сейчас, секунду. Сейчас я его найду, блядь. Где этот хера его? Не, хуй его. Не могу найти. Не закидывал, значит. Где-то я натыкался сегодня. Сармамат или Сарва... Какой-то сорванец, короче, какой-то. Мужик, короче, где-то там в теплых краях сидит, блядь, то ли в Америке, то ли что. В очках такой мужик, блядь. Сармамат, что ли? Сармат, блядь. Сарварат, блядь, какой-то. Ну, короче, что он говорит? Он говорит, типа, блядь, нахуй, мы, типа, без войны хотим отсоединиться, блядь. Я его не понял, блядь. Ну, я его найду. Вот сейчас поищу. Дайте я им. Его слова мне нужны. То, что он говорил, чтобы вы чуть по голосу хотя бы его узнали. Сейчас я его откопычу где-то. В истории же должна остаться, блядь. Сейчас. Где-то мы его слушали. Где-то чертову историю еще надо найти бы. Где-то историю смотреть. Вот здесь. Сейчас. Вот. Саврамат, блядь. Вот. Как распадется Россия. Саврамат, блядь, этот. Здравствуйте, уважаемые зрители канала Total War and History.
Манав, Саврамат. Кутак баш манав. 4 января 1954 года в составе Российской Советской Федеративной Социалистической Республики были образованы Белгородская и Липецкая области. Раньше их не было. Ну, он пока несет какую-то ересь, короче. То, что он говорит, короче, в каждом регионе, как бы. Сейчас, конечно, я на другую тему перехожу, просто по комментариям я иду, потом дальше мы продолжим еще по своей теме. Вот он говорит то, что, блядь, везде по регионам по 2,5, по 3 миллиона, короче, людей распределили. Москва распределила, говорит. Окей, распределила. Но самое интересное, то, что, типа, чтобы с них доить деньги, было удобно. Чтобы, ну, если вдруг встанет, говорит, Башкортостан, он сегодня прям жестко намекал в этом своем 20-минутном видосе про Башкортостан, про Куандыкский коридор, блядь. Вот это меня прям задело сегодня. Короче, он говорит, нахуй, если Куандыкский коридор, блядь, будет, типа, взят или что-то в этом роде, он говорит, блядь, порой каким-то он как-то так, шизофрения, нахуй, у него, нахуй, разговаривает так, как будто бы с каким-то третьим лицом разговаривает. Я не могу понять, нахуй, его, блядь, уловить мысль его, заебался. Вот кто-нибудь здесь послушает, послушайте там потом его, и потом расскажете. И его мысли такие, как бы, типа, он топит за русню, я не могу понять, кто он нахрен. И в то же время, блядь, про Башкортостан говорит, потом хуякс перепрыгивает нахуй на Гренландию, блядь, нахуй, и про Трампа начинает пиздеть, блядь, нахуй. И итог какой? Уловил, что я от него уловил? То, что он говорит, блядь, нахрен, что по краям везде будет, оказываться, русня окружать Башкортостан с Татарстаном. Люди не могут понять, блядь. А, самое главное, да, у него где-то карта еще была, блядь. Та карта, блядь, из той карты, которую я вам загружал в Телеграм, везде загружал, помните, какая-то карта 2030 года, как распадется Россия, где там по кускам разделили, там получается там вверх, короче, Бурятия, Якутия, это все будет Китай, короче, блядь. Вот такая хрень какая-то там из этой карты. Где еще, помните, я рассказывал, Габасов сидел там, в телефоне ковырялся, блядь, а там карта вот эта ебаная. И вот получается, вот этот Саврамат, ебаный, и семинарься, блядь, вот этот Саврамат, блин, говорит, что, блядь, типа, они будут без войн, типа, он хочет без войны распределить русские территории, блядь, нахуй. Какие, нахуй, русские территории? И он говорит, блядь, Оренбург, Самара, наверное, еще что-то там дальше туда он не перешел, почему-то за Башкортостан не перешел, наверное, Челябинск, Екатеринбург, Кутагом, блядь. Вот узкожопые есть тут сидят, я вам отвечаю. Слушайте меня внимательно. Возле нас, блядь, Башкортостан, блядь, Татарстан, да, вы, наверное, не вкуриваете, мои эфиры редко бываете, наверное, мимолетно проезжаете, наверное, по эфирам. Почаще садитесь, присаживайтесь, так скажем, да. И смотрите, возле нас, блядь, узкожопых, помимо, вообще вот по истории не было, нахуй. По истории не было, нахрен. Вот на Идель-Урал, на территории Идель-Урала узкожопых у нас не было. Может, они были где-то внутри, как национальность какая-то, но не территориальная, блядь. У них не было своей территории. Это все Казанское ханство было, блядь. Казанское ханство, ебаный в рот, она была огромная, блядь. И после этого вы хотите сказать, что, блядь, вот этот Кутакбаш Саврамат, я бы с ним стрим сделал бы, блядь, этот дебилу объяснил бы этому мужику, блядь. Этот Саврамат думает, что, блядь, нахуй, тут, получается, блядь, будут везде узкожопые маленькие территории, как он начинает рассказывать про Ростов, Волгоград, Саратов, блядь. Хуятов, блядь. Ничего этого не будет. Он еще пропиздошивается про казахов, что-то типа, они хотят свои территории взять, блядь. А тут, оказывается, корнями жили, оказывается, русские там. Я хуею, блядь, нахуй. Корнями вы, придурки, если уж мы сейчас знаем более-менее правдивую историю, вы жили, блядь, нахуй, вот в этих своих московских болотах, нахуй. Вы финно-угры, нахуй. Понимаете, нахуй? Вы нихуя вообще ни боком, ни сраком, нахуй. Вы вообще не касаетесь, блядь, нахуй, Татарстана с Башкортостаном. Вообще, нахуй. Не то, что там Казахстаном, Узбекистаном, я даже про них молчу, блядь.
Там одни наши, другие вообще люди, там нет узкожопых вообще. Там есть узкоглазые, но узкожопых нету там. И вы, уёбки, блядь, хотите нахуй, понимаете, блядь, когда мы разъебем Москву, блядь, остаться там? Да. Останетесь, базара нет. Внутри Башкортостана, с Татарстаном. Внутри. И будете подчиняться нам, блядь, нашим исламским законам, блядь, нахуй. Не нравится? Иди нахуй, Москву, блядь, понимаете? Вот так будет у вас, блядь. Вот это я удивляюсь, столько, сука, оказывается, вот я не смотрю. И самое интересное, 3 недели назад он это, оказывается, загрузил, а почему-то он мне сегодня попался. 124 тысячи его просмотрело. Просто поражаюсь, нахуй. 124 тысячи его просмотрело, и здесь еще самое интересное, комментарии надо почитать, нахуй. Здесь комментарии, блядь, там до хрена. Ну, ладно, уже невозможно читать. 3000 комментариев, блядь, нахрен. 3100, блядь, комментариев. И самый, тут, так скажем, блядь, я не знаю, блядь, убийственное, так скажем, да, что наши, которые топят за независимость, ему, вот таким придуркам, нахуй, не ответили. Я не знаю, он за что топит, нахуй. Примерно еще, по каким-то его словам, было услышано, что он, типа, топит за какой-то узкий мир, короче, за, я не знаю, за навальнистов, что ли, блядь. Что такое еще? Вот этот пиздеж идет у него. Блядь, у него все он, знаете, какой он? Типа комментирует, типа, подобие нас, людей, и со своей башни, так скажем, блядь, нахуй. Типа, блядь, нахуй, такая хуйня не может быть, типа, русские не согласятся. А, еще самое интересное, он говорит, блядь, вот народ Оренбурга что скажет, то и будет, типа, если Кувандык захочет, или там народ Оренбурга захочет быть где-то там, так и должно быть. Народ надо просить, говорит. Это типа, понимаете, намек. Референдум Крыма. Помните? Референдумом что-то прет нахуй. Референдум в Крым сказали, все автоматом зажали наших крымских татар, моих родственников. Зажали, сказали, Севастополь, да. Ага, так. Поднял голову, все, тюрьма нахуй. Всё, заткнись нахуй. Вот так примерно. И вот этот уебок говорит, надо народ спросить. Народ надо, говорит, просить. А вы, гондоны, блядь, просили в Башкортостане, Татарстанда, что мы хотим вообще с вами? Вы спрашивали у нас, нет? Когда нас захватывали? А? Всякие Иванушки на печи, блядь, нахуй. Гондоны какие-то, иванские, блядь. Вы спрашивали нас? Нихуя. А вы, украинцев, спрашивали, что Крым не надо их не трогать? Спрашивали? Нихуя. Украину в сторону Киева пошли, нахуй, первый раз поперлись в 2022 году, блядь. Вы спрашивали, уебки, нахуй, что в Крым, в Украину нельзя? Они хотят или нет, блядь? Вы спрашивали, нет? Нет, вас же обманули, блядь. У вас логика идет, нас обманули, блядь. Вашего же пидора Путина, нахуй, обманули, блядь. И вот, короче говоря, вот этого компромата, хуйпаромата, нахуй, этого сорвомата, этого гниду, нахуй, если кто услышит, увидит, нахуй, ему передайте, что он пидор, нахуй. Вот этой хуйней своей, нахуй, пусть он, нахуй, не изгаляется тут, нахуй. Нам не нужны нам такие хорошие русские, блядь, нахуй. Кто он, я не знаю, во-первых, что. Что за член, блядь, общества. Поэтому, Туанлар, все территории, вот я как ставлю, этот Габасов не говорит об этом, Кашапов не говорит об этом. Вся территория внутри и наружность Башкортостана, все будет наше. И плюс еще недавно общались с людьми, короче говоря, насчет низа. Насчет низ, который идет в Казахстан, это тоже будет в большом разборе. Этот будет тоже в разборе теперь будем. Его тоже будем разбирать по историческим бумагам. Будем его разбирать, чтобы ни та, ни эта сторона не обделила друг друга, чтобы никто не плакался потом, понимаете? Все будем делить поровну, все будем делить и низ поровну, и бока поровну будем делить, кто, чё, нахуй, хуй его, я же историю не знаю, это я вам поверхностно говорю. Вот найдем историков, честных, которые будут не за Москву, а против Москвы, за Башкортостан, за Татарстан. Вот это все историки сядут нахуй и начнем рисовать. Ага, вот это туда, это сюда, вот так, короче. Кому Саратов, кому Оренбург,
Будем смотреть, будем посмотреть. Кому Челябинск, кому не Челябинск, нахуй. Вот это все будем разделять. Разделяй и властвуй будем делать. По-другому никак, нахуй. Потому что, как говорится, я как понял, молчишь, нахуй, башка шығырға улилар, нахуй. Поэтому, как говорится, такой хуйни не будет. Расслабухи не будет. Как говорится, даешь палец, нахуй, хотят с локтя ебануть, нахуй. Кутагом, блядь. Так, идем дальше. Самое главное, постоянно помните, что узкожопые наши враги. Вот и все. Вот, мысль у вас должна быть такая. И узкожопых внутри наших территорий не должно быть вообще. Вот это вы должны понимать. Так, 106 киши утра аузына тышим. Так, урыслар, наверное, басқанлар мында, блядь, уянғанлар. Запиши, пожалуй, данный стрим. Запиши, пожалуй, данный стрим. Давай выйду в эфир к тебе с Крыма. Ну, надо договариваться с Крыма. Пиши в Телеграм. Телеграм кто-нибудь закиньте ему в стрим. Так, сейчас я зайду, попробую закинуть стрим. Телеграм. В Телеграм мне напишите, пожалуйста. Я эти вырубил нахрен, вот эти. Это ТикТок меня бесит нахрен по 10 минут записывать. Я устал уже. С Крыма. Нәрса, Крымнан сен татарма сен? Кімсің вообще? Добрый человек. Сен татарма, кімсің? Мен нәрсеке, Крымнан татар, башқұртлар болса, нәрсеке, өзіміздің тілде yazығыз, чтобы мы понимали, с кем мы имеем в виду разговор. Сейчас. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Сейчас напишу я вам. Скину этот. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Сейчас напишу я вам. Скину этот. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Сейчас напишу я вам. Скину этот. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Сейчас напишу я вам. Скину этот. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Сейчас напишу я вам. Скину этот. Так, сейчас вот зайду в этот эфир. Вот Телеграм. Шықты ма ол? Мен Крым татар, бір тіліміз. Ну, Крым татар болғаш, бек айбат енді, бек айбат. Все, давай, брат, нәрсеке, меня шул телеграмға жазып, келді ме ол? Что-то я не вижу, куда я закинул нахрен? Видите, там прилетело? Или оно не прилетело, или я сам себе закинул? Блин. Не вижу я здесь. Кто-нибудь увидел там телеграм? Группу Telegram видели, нет? Что-то я не вижу, блин. Как я закинул его? Или удаляется его? Вот Telegram. Шықты ма ол? Мына бет шықты да енді. Я вижу его, а вы что-то вы не видите. Мен Крым татар, бір тіліміз. Ну, Крым татар болғаш. Хз, короче. Если кто есть там... Ссылку навряд ли бросят на стрим. Не публикует? Вот сволочи. Давайте еще раз. Сейчас. Сейчас я обману я их. Сейчас. Не публикует? Вот сволочи. Давайте еще раз. Сейчас скину ссылочку. Сейчас. Где опять потерял я его, блядь. Сейчас скину ссылочку. Сейчас. Короче, знаете, без этих Telegram, имейте в виду Telegram и просто название. Короче, знаете, без этих Telegram, пошла? Имейте в виду Telegram и просто название. Короче, знаете, без этих Telegram, пошла? Имейте в виду Telegram и просто название. Короче, знаете, без этих Telegram, пошла? Имейте в виду Telegram и просто название. Короче, знаете, без этих пошла? Я вижу его, блин. Вот черт. Давайте тогда вот так покажу, что вы этот чикнули этот скрин экрана. Вот этот Telegram.
Да, по названию, да. Название Хорватия беженцы называется. Напишите туда, и там будем общаться. С Крыма это хорошо. Вот как раз-таки люди с Крыма тоже нужны были нам. Потому что мы никак не можем свои мысли донести до Крыма, внутрь Крыма. А, так скажем, своим, которые живут в Крыму, я не могу доносить, потому что, сами понимаете, они не при делах, пусть пока будут. Потому что ёбнут еще нахуй. Поэтому, так. А это бесполезно. Нет. Внутри что-то говорить бесполезно, нет. Внутри только надо вылазить, надо выходить оттуда. Надо выходить из Крыма. Также я говорю всегда, Башкортостандан, Татарстандан, нужно выходить, надо выходить. Там внутри невозможно ничего сделать. И крымским татарам или вообще крымчанам всем надо вылазить в Украину. Вот любыми путями, я не знаю, как вы там выходили раньше, как вы заезжали в Украину. Вот этим путями надо выходить в Украину, обратно. Надо в Украине, как говорится, располагаться и, получается, готовиться идти на Москву. Не внутри долбиться, а идти на Москву. Вот, наверное, этот добрый человек впервые здесь, наверное, в этом эфире. Он... Ну, уж я здесь сейчас обратно, ну, все не могу же объяснять, как всегда. Брат, в Крыму 3000 человек сидит в тюрьме за политику. Наших мусульман-татар. Ну, шунайтам битинде, я об этом я говорил. Вот я не знаю, этот исеминди, я исемин айтмайында. Нерсе окей. Мен шунайтам битинде. Мен шунайтам. Я Ника вот знает это. Вот Ника знает. Вот Ника, украинка здесь сидит, вот Ника знает. И другие знают тоже здесь, кто в курсе. Я всегда говорил, давайте мы соберем войска внутри Украины, чтобы зайти через Крым, предлагал, или напрямую через Россию пойти. Но там напрямую не можем пойти, там война идет. И поэтому только обход через Крым можно было бы пройти, через весь Крым зайти и пройти через этот чертовый мост, это путинский мост, через Керчь, зайти на Кавказ. Но это нужно собирать минимум 50 тысяч войска надо у нас. Понимаете? 50 тысяч войска надо. И идти уже на Уфу. Уфа, зигзагами Казань и на Москву топить. Понимаете? Вот в чем прикол. Вот это я так коротко уж сказал. Чтобы понимали суть нашего плана. Это 1% от всего населения татар. Так. Что-то мында киши көбейді. Ну, давно татарам пора забрать свои земли, Крым и саму Россию. В России жили изначально татары, и это также их земля. Ну, хотя бы нам забрать ту свою часть. Урал забрать. Всю Россию что забирать нам нахрен не надо. Там есть свои хозяева. Распределили же бюллетени в тот раз, как говорится, до Воронежа должен быть Кавказ. Вот это однозначно. И не надо нахрен вот такие маленькие свои земли говорить, как Габазов постоянно говорит про маленький Башкортостан. Вы достали уже. Да обширно надо делить, все территории брать. Как раз вот этот сампромат, вот этот, сегодня аж 20 минут бесил меня, блин, пока его слушал я. Полный, короче, топка за русских. Вот полная топка. Я не знаю, наверное, он русский, наверное, поэтому и топит за русских. Хз, кто он, блядь. Черт один, блядь.
который реально рассказывает о том, что, блядь, нахрен, внутри, блядь, типа он согласен за распад, но, говорит, без войны, там, за круглым столом, что-то в этом роде, и в то же время везде русские, где были, оказывается, должны остаться. Ни хрена себе, где были русские остаться, блядь, и получается там, оказывается, вот так будет, пятнышками. Тут русское государство, русское государство, русское государство, русское государство, и там везде русское государство будет. Нахрена они нам нужны, блядь? Они, их, не ихние места, блядь. Нет, он говорит, в Ростове, говорит, они всегда жили. Когда нахуй в Ростове они всегда жили, бля, вот это не могу понять нахуй. В Ростове когда русские жили, я вот это не могу понять нахуй. Ростов это, блядь, нахрен Астраханское ханство, блядь. Астраханское ханство, Астрахан. Это крымско-татарские земли это вообще на то пойдет, блядь, нахуй. Дело, блядь. Где там русские были, я не могу понять, блядь. И ебанутые историки ебаные, заебали меня уже. Это уже, блядь, это же дурак даже знает, что там было, блядь. Херею, блядь, над людьми. Я в ЗСУ воюю. Син уже в этом, в Украине ты уже? Я просто в ЗСУ, МСУ, я не понимаю, что такое вообще, блядь. СБУ, ВСУ, вот эти буквы понапишут, блядь. Путаю, блядь, с узкожопами путаю, я честно не знаю это. Лучше говорите, за Украину воюешь, за Украину, за узкожопых. Вот примерно так. А русские орут, что 3 языка в Крыму. Ага, угу, 3 языка, блин, да уж. Вон, мои все, как говорится, племянники не знают ни хрена нахрен крымский язык, блин. И украинский они не знают. Они не знают, только русский язык знают они. Все, какой нахрен там 3 языка, блин. Так, ладно, отошли мы, я опять отошел от своей темы, короче. Так, тут сколько человек посмотрели? 5 человек посмотрело, а тут только 1 посмотрели. Нет, ТикТок сдох, не прет. Так. Просто идем по новостям, наверное, подряд уже. Потому что сколько дней новости не читали. Итак, 44 тонны форели стоимостью 30 миллион рублей сбежала из рыбного хозяйства в Карелии. Следом за братьями из Новгорода. Из залива Рауталахти рыба ушла несколько дней назад. И вот уже третьи сутки сотни рыбаков из Карелии, Ленобласти и Питера выходят на лед искать добычу, килограмм которой стоит около 1000 рублей. Пиздец нахуй. Новые штрафы касаются всех водителей. Вступают в силу с февраля. Владельцам автомобилей старше 10 лет грозят штрафы от 2 до 5 тысяч рублей за нарушение экологических норм. Выявлять это начали во время техосмотров. С 1 февраля предупредили юристы. Сейчас в России 72% машин старше 10 лет. Да вы, сука, скоро в лаптях будете ходить, придурки. Какие машины, я не могу понять, нахуй. Вы сами, блядь, в этом сраном, нахрен, АвтоВАЗе выпускали всю жизнь, блядь, какую-то консервную банку, блядь, нахуй. Потом говорят, старые машины, блядь. Конечно, будут старые машины, нахуй. Старые машины будут, блядь, нахуй. Если, блядь, нахуй, какой-то Путин, нахуй, на красную машину не может сесть, блядь, нахуй, боится, нахуй, блядь. Ну, ему дали, блядь, машину, он не может даже туда сесть внутрь, нахуй. Зассал, блядь, садиться. А вдруг взорвется, да, блядь, нахуй? Нахуй туда садиться, да? Зато, блядь, китайским говном машинам ездите, блядь. Кстати, насчет китайского говна, блядь. Китайцы, оказывается, нахуй, у себя в Китае ездят на БМВ, на Мерседесах. Нихуя они на своей колымаге не ездят, блядь. А это весь металлолом, нахуй, алюминиевый, нахуй, из консервной банки, блядь, везут, блядь, в Пидоросию.
Потому что они любят вообще-то узких. Они любят, они же братья, блядь. Этот большой брат, этот маленький брат, нахуй. Все красножопые, и те красные, и эти красные, нахуй. Все красножопые. Еще там Ким Чен Ын есть, блядь. Еще он тоже какой-то рухлить везет, наверное, узкожопым. Вот так они любят друг друга. Они так любят друг друга. Пиздец, блядь. Просто херею, блядь. А тут еще узкие возмущаются, блядь. Вы узкожопые придурки, нахуй. Вы сами должны создать армию, нахуй. И разъебать Путина. Я в тот раз, блядь, уже говорил об этом. 1000 раз я говорю. Вы сами должны уничтожить этого Путина, придурки, чтобы жили хорошо вы. Вы же, блядь, на днях ваши же узкожопые говорили в Америке, ноете нахуй, сидите на мексиканской границе нахуй. Сегодня как раз тема днем у меня была мексиканская граница, блядь. Точнее, мигранты. 100 тысяч нахуй. Куда вы ебанули-то? 100 тысяч узкожопых, блядь, уехало в Америку, блядь. Вы куда поехали-то? А чё не воюете-то, блядь? Или создайте против Путина 100 тысяч против Путина, нахуй. Че уже съебались-то вы, блядь? Я не могу понять, блядь. Хз, блядь, да? А с Башкортостана, с Татарстана явно 100 тысяч никуда не уехало. 100 тысяч сдохло на войне, блядь. Но оно никуда не уехало, блядь. Вот из этих, так скажем, 100 тысяч узкожопых внутри, наверное, и мы, наверное, числимся, блядь. Там 3-4 человека, которые решили уехать. Хз, блядь. Так, спрятала Игоря Сечина, главы Роснефти. Зря плата Игоря Сечина, главы Роснефти. Ну что за овца? Вот эта овца тоже меня Барабанная заебала. дробь. Зарплата Игоря Сечина в Роснефти в 2024 году составила 4 миллиарда 590 миллионов 450 тысяч 554 рубля. Получили очень неплохой результат. В 2024 году было 248 рабочих дней. Так что получается, что за один рабочий день Игорь Сечин зарабатывает 18,5 миллионов рублей в день. 18 миллионов. Официально по Росстату средняя зарплата в России 84 тысячи рублей в месяц. Хуй. Что, конечно, абсолютное вранье. Вы сами видите реальные зарплаты, и они сильно меньше. Но даже если мы возьмем эту смехотворно завышенную цифру, выходит, что за один день Игорь Иванович Сечин зарабатывает столько же, сколько средний россиянин за 18 лет. Вот насчет нее тоже вот давно у меня уже язык чешется, вот насчет этой пизды нахуй поговорить. Вот как раз хорошо попалась. Вот смотрите. Вот она реально нахуй вот этим пиздежом всего лишь нахуй, блядь, строит свою какую-то ебаную нахуй, какую-то, я не знаю, блядь, кто она нахуй. Какую-то свою карьеру, блядь. Типа нахуй. Там два петуха с Трампом, блядь, Путин, а это нахуй курица нахуй. Понимаете? Только чуть нахрен своими этими пониже, блядь, пониже своими, так скажем, блядь, я не знаю, лычками, блядь, я не знаю, блядь, как ее назвать можно, блядь. Потому что она там за Навальнюк нахуй топит, за себя топит нахуй, хуй поймешь, блядь, из ФБК она, блядь, кто она, чё она, блядь, хз, блядь, откуда она, блядь, нахрен, да? Суть вот ее, блядь, нахрен. Постоянно ковырять, блядь, какую-то хрень, выносить это наружу, блядь, нахуй, создавать какие-то фильмы, блядь, нахрен. Типа там его поймали, этих поймали, блядь. И мы чё, вот так смотрим и, да, ведь вот, наверное, наблюдаем, да, люди нормальные, наверное, адекватные. Наверное же мы, как этот, блядь, этот, кто-то сказал, блядь, мы схавать должны это, что ли, нахуй, как этот, блядь, сука. Один башкорт сказал, схавать должны, блядь. Мы что, реально, это что, мы схавать должны, что ли? Что эти такие овцы, нахуй, которые, блядь, бегают здесь, нахуй, по всей Европе, блядь, строят какие-то фильмы, нахуй, и всякие, блядь, на этих фильмах, нахуй, пытаются, блядь, поднять народ. Я вот этого не могу понять, нахуй. С этими фильмами, нахуй, которые, блядь, нахуй, открывают жопу, блядь, Сечина, блядь, Путина, нахуй. Оно что дает, блядь? Вот это я херею от всего, что мы слышим каждый день вот эту хрень, оно что дает, я не могу понять, блядь, нахуй. Мы что, блядь, не знаем, что Путин убийца. Мы не знаем, Сечин вор, нахуй. Может тоже убийца, мы же не знаем, блядь, нахуй. От этого, что поменялось? То, что он 18 лямов, нахуй, в день зарабатывает. Ну и что с этого, блядь? Ну и что с этого, блядь? Нихуя, ни шо, блядь. Ни шо, блядь. Тут один только вариант. Вот Туалар, вот один только тут вариант есть, блядь, нахуй. Вот этот пиздеж, который она делает, нахуй,
вообще нерезультативность, не результат. Почему? Потому что нахрен, если они даже пиздят, и то, что они делают нахуй, оно все равно, блядь, нахуй, ни ей, ни нам, ни людям другим ничего не перепадет. Никто им краник не закроет, кислород не закроет, ничего не сделает нахуй. Почему? Возвращаясь вот сюда, как раз узкожопым я отвечаю. Если тут еще узкожопы есть, смотрите, что вот она, просто, блядь, как метла, нахуй, метет языком только, блядь, нахуй. У вас, у узкожопых, нет армии против Путина. Вот этот ваш минус, блядь. Башкортостан, Татарстанда такая же херня. И вы, получается, ждете, я не знаю чего нахуй. Ну, наши, конечно, ждут час икс, блядь, нахуй. А вы что ждете, я не знаю, блядь. Узкожопы, вы что ждете, блядь? Вы ждете развала России. Ну, окей, развалили Россию, и чё? Вы думаете, где-то будете командовать, что ли? Вот этого я не могу понять, нахуй. И вы думаете, нахуй, что еще где-то там натыкался на этот, блядь, РДК, блядь. Это волосатый черт, блядь, с Питера, блядь. Там, что-то он там пытается на Москву идти, блядь. Никак уже телится 3 года, никак на Москву не идет, нахуй. 3 года он, блядь, в Украине нихуя на Москву не идет, блядь. И что, как его звали, блядь? Цезарь, блядь. Цезарь, нахуй, ёб твоя мать, нахуй. Римляне, блядь. Пиздец. До сих пор, сука, в натуре Цезарь он, блядь, нахуй. Цезарь тоже пиздобол был такой же, блядь. И он тоже пиздобол, блядь. Уже 3 года не может до Москвы дойти. И эти тоже с ним не снюхались. Навальнисты тоже с Цезарем не снюхались. В чем проблема-то? Почему у вас нету своей армии, которая пойдет на Москву? Вот самое интересное, блядь. Почему нахуй за вас, блядь, мы должны разъебывать нахуй Москву, блядь, а потом вы на готовую придете, что ли? Да, окей, мы договоримся так. Вы на готовы, приходите, но вы придете нахуй в свое московское разъебанное болото нахуй. Из Башкортостана, с Татарстана, блядь, вы все съебетесь. Вот на такой договоренности мы можем договориться с вами, что вы нам нахуй не помогайте, 100 тысяч человек съебитесь нахуй, сидите нахуй на жопе ровно нахуй, чтобы не сдохли, блядь, вдруг, блядь. А мы будем разъебывать Москву нахуй, Башкортостан с Татарстаном, Кавказом, мы будем разъебывать, но все, что мы там унесем нахуй, как вы пиздите нахуй, унитазы нахуй, с Украины нахуй, мы унесем, как говорится, не унитазы, а мы унесем нахуй все золото нахуй, которое перепизжено от нас, блядь, нахуй, все блага нахуй, как говорится, а потом уже в этот голый нахуй, голожопую Москву, приезжайте и стройте свой русский мир нахуй. Или, я не знаю, блядь, нахуй, лаптоёбский мир. Вот примерно так вам. Вот такое только вам, может быть, ставится вот после вот таких мандаложек, нахуй, вот такой диагноз. Вам только нужно будет строить, нахуй, свой, я не знаю, текстильный, где лапти ткут, нахуй, лапти будете делать, там, в торф будете топить, нахуй, там, в Кремле будете топить торф, нахуй, чтобы не сдохнуть от холода, блядь. Ну, как-то так, нахуй. Там, может жалиться, узбеки вам подгонят казаны большие, нахуй, на улице будете топить торф, нахуй, делать еду свою, нахуй. Вот так, наверное. Будете жить вот примерно так. Вот сейчас как угандошили вы Украину, вот примерно у вас то же самое будет. Вы думаете, что Москва останется? А, еще добавлю, блядь. Сегодня, понимаешь ли, нахуй, Собянин, нахуй, будет строить цирк, оказывается, ёб твою мать, нахуй. На Вернадском, блядь, проспекте Вернадского, блядь, нахуй, там, на юго-западе. Цирк, понимаешь ли, им нужен, нахуй. Жизнь, цирк, нахуй. Нет, им нужен Москву цирк, нахуй. Цирк надо будет строить, оказывается. Там хуй знает, сколько миллиардов он сказал, блядь. Цирк, понимаешь ли, Москве нужно. А там, нахуй, блядь, за Москвой, за Рязанью, нахуй. Такой цирк, нахуй, блядь, нахуй. Без рук, без ног. Сколько цирка, сколько приедет, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Столько цирка приедет с Украины, блядь, а. Циркачей да хуя, блядь. Я не знаю, блядь, нахуй. Не знаю они как будут без рук, без ног цирком заниматься. Я просто хуею. Ну, москвичам нужен цирк, блядь. Я просто поражаюсь, блядь, нахуй. Да хрена, блядь, если этих новостей, пиздец, мне, не знаю, день, ночь, нахуй, не хватит мне это вам рассказать, блядь. И вы после этого говорите, что вы, как говорится, не хотите отдавать Башкортостан с Татарстаном. Без крови, нахуй. Вот это меня поражает, блядь, нахуй. Вы ебанутые, нахуй.
Вы же те придурки, которые не можете своего Путина снести, поставить другого, блядь. Вы, не то что вы, блядь, навальнисты даже не смогли это сделать. Вы же просто балаболы. Балаболы. Понимаете? Вы, как так скажем, блядь, нахуй, хуи с холостыми патронами, блядь. Понимаете? У вас хуи не стреляют. У вас холостые везде, нахуй. Хз, блядь, нахуй. Вон еще, блядь, какая-то хуйня. Сани какие-то креативные. Сани второй школы сделаны, как и положено, из школьных предметов. Внизу поддон, на поддон ложится школьная парта, на школьной парте стоят школьные стулья, вокруг которых каркас. Опять какой-то дерьмо. Победа. Пленка, потом все это красится в красный цвет. Задача была сделать узнаваемый логотип этого года. Такое. Вот это Родина-мать. Картинка с натуры. И красная вся. От крови, что ли? Такую Родину-мать из стульев и пищевой пленки сделали в Татарстане в Нижнекамской школе номер 2. Ее запустят с горы на потешном фестивале креативных саней. В Татарстане тоже хуйней страдают. Сжечь нахуй это надо, блядь, нахуй. Если помните, нахуй, в Волгограде это Родина-мать ебаная, нахуй. Родина-мать, нахуй. Наш с Башкортостана вроде бы мусульманин сказал, типа, да, его вроде посадили уже. Почему, типа, она, блядь, голая стоит там, блядь. Типа, не подобает. И все нахуй. Типа, блядь, что-то и обвинили его, блядь. Ну, летом еще, помните? В прошлом году. Или осенью. Пиздец. Еще, блядь, меня убило нахуй. Вот тут один прикол, блядь. Тут сейчас почитаю вам. Рожать как в Нигере. Демографическую катастрофу в России можно преодолеть, лишив женщин прав и контрацепции. Ну, наконец-то найдено решение. И добавлю. Оказывается, нахуй, это больше смешно, блядь, нахуй. Оказывается, 50 миллионов, нахуй, или 50 миллионов, наверное, потратили, блядь, на презервативы, оказывается, Байден, блядь, байденская компания, блядь, нахуй, в Палестину. Оказывается, в Палестину на 50 миллионов, нахуй, презервативов отправили, понимаете, блядь? Это кому, нахуй, такую лапшу вешают, я не могу понять, нахуй. Это же нахуя, блядь, палестинцам жрать им нечего там, блядь, презервативы, я не могу понять, нахуй. Я не понимаю, блядь, в такое время, какой там хуй стоять, нахуй? Там, блядь, нахуй, я не знаю, блядь, нахуй. Ты думаешь, как бы не сдохнуть, блядь, нахуй? Как там, нахуй, я не знаю, блядь, как кролики ебаться, что ли? 50 миллионов презервативы, нахуй. Че они, нахуй? Куда их надевать будут, нахуй? На какой член на 50 миллионов презерватив можно надеть, блядь? Я не могу понять, нахуй. На слонов, что ли, блядь? Вот тоже, блядь, новость нахрен. И вот порой я охерею над такими новостями, нахуй. Еще бы они сказали бы. Отправили помощь в Украину на 50 миллионов презервативов. Нахуя, блядь? Нахуя? Чтоб от русских не залететь, что ли? Я не могу понять, нахуй. Вот, понимаете, то же самое, блядь. Здесь война идет, блядь. В Палестине, нахуй, эти уебки, блядь, такие хуевины вытаскивают, нахуй, в новостях, блядь, что, блядь, палестинцам помогли, понимаешь ли, на 50 миллионов на презервативы, блядь, нахуй. Че, их Израиль ебет, что ли? Че, и в Израиле все солдаты маньяки, что ли, едут ебать палестинцев, что ли? Я не могу понять, нахуй. Нахуя, блядь? Сука, блядь. Вот реально деградация идет на земле вообще. Тоже, вот так посмотришь, американцы тоже ебанутые, блядь. Вот в голову ебанутые люди, блядь. Порой, блядь. Хз, блядь. Я думаю, блядь, только узкожопые такие, да тут то же самое. Раздача хлеба СССР 1961 год. Ни одно коммунистическое государство не построило современное процветающее общество, всегда получался вооруженный нищий барак, ненавидящий процветающих и успешных соседей. Печально, очень печально, блядь. Люди стоят, блядь, как это показать? Люди стоят с талончиками на хлеб. Я вспоминаю это. Я помню такие моменты.
95-е, наверное, года, талоны, 95-е года талон, стоишь за булкой хлеба. Просто я охуевал. За маслом. Хлопковым. С бидоном. С бидоном ходили за молоком, с бидоном ходили за маслом. Просто я охуеваю, блядь. С сеткой такой из-под фруктов ходили за хлебом. С талоном. На одного человека одна булка хлеба, что ли, было, что такое нахуй. На семью там 2-3 хлеба. Пиздец нахуй. Просто поражаюсь, блядь. Потом говорят еще, блядь, Ташкент город хлебный, нахуй. Охуеть. Так. Что за видос, нахуй? О, реклама пошла, блядь. Реклама узкожопых, нахуй, из базы вытащена. Русские девушки танцуют за донаты от китайцев в Red Note и в веб-чате. Так что, кто там хочет узкожопых отъебать, заходите туда. Ведет стримы и руководит бизнесом, блядь, китаец по имени Алик. Во время стримов девушки танцуют в коротких платьях, говорят со зрителями на китайском и записывают в тетрадь, кто сколько заработал. Руководит схемой мужчина, которого в соцсетях называют Алик. Он же потом и раздает девушкам зарплату, исходя из этого, из того, кого сколько раз заказывали во время стримов. Одна из таких танцевальных студий, судя по всему, находится в престижном ЖК «Оазис» в Новосибирске. Ну да, Новосибирск они уже, блядь, китайцы давно уже под себя подмяли, наверное. Девушки не только танцуют, записывают с Аликом разные видео, убирают квартиры, прохаживаются с веером, словно модели. Подобные стримы начались еще в 2022 году. Иногда вместо Алика на них мелькает другой мужчина из Китая. Однако лишь недавно попались на глаза зрителям из России. Главный вопрос комментаторов. А что, собственно, происходит? Все ли девушки на видео совершеннолетние? И в каких отношениях, помимо рабочих, они с Аликом? И куда смотрит свинская община и мамаша Дивнич? Вопросы им, блядь, задают. Комментарий один есть, блядь. Куда смотрят, думая, они не упускают момент и вошли в долю или сделают это скоро. Вот так ответили. Само собой, нахуй. Вы что думаете, эти танцы-манцы, нахуй, без ментовских коррупционных, блядь, действий и крышевания, что ли, мимо проходит, что ли, если, сука, лес везут, блядь, и все, перевезли из, нахуй, с Сибири, нахуй, лес, блядь, в Китай, нахуй, что эти проститутки, нахуй, это что, дерево, что ли? Эти, блядь, нахуй, уж, блядь, их пилить не надо, нахуй. Там дрова, блядь, лес ломать, лови этот, как скажем, блядь, лес ложить, как говорится, на бревна не надо, блядь. Эти мандалушки сами они, блядь, вон, потанцевать могут и понадавать, надо, и понабрать могут, и все. Вот такая херня, блядь. Ну давайте один включим, блядь. Уж очень интересно стало, блядь. Так, давайте. Ну, про шмандовки конкретно. А это из той категории. Помните, не знаю, блядь, месяц назад рассказывал я здесь или нет, была новость такая, что, блядь, тут речь идет о том, что они, вот эти уже, не просто так танцуют, нахуй. А это те, блядь, нахуй, ва-банки, блядь, или как их назвать можно, нахуй, так скажем, свиноматки, которые должны китайцам рожать, нахуй. Помните, нахуй? По 5 тысяч долларов или по сколько им? По 10 тысяч долларов. Уж, ладно уж, мельчить не будем. По 10 тысяч долларов, нахуй, кто согласен, блядь, родить, нахуй, китайцам, нахуй,
детей, что ли, что такое, помните, нахуй? Роды в Китае, блядь, начали звать, блядь. Ну вот из этой категории, наверное, блядь, нахуй. Там что-то, наверное, блядь, со сперматозоидами что-то не пошло дело, блядь, с свиноматками, блядь. И тут вот такая тема уже пошла. И тут, наверное, они танцуют, там богатые китайцы их выбирают, нахуй, потом, блядь, отправляют, наверное, их в Китай, нахуй, на, как говорится, так, более интересных местах работать. Ну, блядь, там додумать можно дохуя чё. Нормальная тема. Пресс-алкаше, МИД РФ, пресс-алкаше, как раз сегодня прикол смотрел, блядь, про эту овцу, алкаше, точно, блядь, алкашка пиздец, оказывается, же она. Пресс-алкаше МИД РФ Захарова не очень подумала перед тем, как писать про путь-моль, в ответ на утверждение Зеленского, что Путин якобы боится с ним переговоров, вспомнила один анекдот. Напомнили анекдот про рассказ маленькой Молли. Я вчера первый раз полетела по комнате, люди мне так хлопали, написала она в телеграм-канале. Вот такой вот анекдот у нее нахуй. Получается нахуй, вот эти уебки, по идее, блядь, которые работают возле Путина, они по идее сами заебались нахуй. Они сами не понимают, что столько врагов они, блядь, нажили на свою жопу нахуй. Они-то, блядь, будут еще жить. Вот в чем прикол нахуй. А Путин-то сдохнет. Понимаете, выигрыши только Путин здесь, понимаете, блядь. Путин вообще, блядь, 1000% выигрыша сейчас, блядь, нахуй. Он сдохнет, блядь, понимаете. За ним все равно придет этот, как говорится, с косой нахуй, вот это, блядь, смерть, как говорится, ихняя, блядь, так скажем. Они же крестоносцы, блядь. Придут за ним нахрен. И вот, короче говоря, придет за ним смерть. Он сдохнет, блядь. А Захарова вот это. Медведев алкаш, нахуй. Все же останутся. Во, блядь, будет дело, нахуй. Они-то останутся. А кому они будут отвечать, нахуй, потом? Они будут отвечать потом нам, нахуй. А нам будет, нахуй. Им, блядь, потом, нахуй. Отчет давать нам, блядь, которые будут разъебывать Москву, блядь. Вот в чем прикол, блядь. Поэтому я не знаю, нахуй, нахуя, блядь, нахуй, проигрышным вариантом вообще вот эти придурки живут. Нахрена, блядь? Нет, нахуй, уже в течение 3 лет вот этих, и которые идет война, додуматься и свалить нахуй. И слить то, что нужно слить. Нам всю информацию. Башқұрт қыздары Хайбулла ауылынан жоғарғы Ысмақ ауылы 1958 год. Ана. 1958 год. Показательное учение МЧС в Архангельске. Смотрите. Ну тут, блядь, мелко не увидишь, наверное. Чрезвычайная ситуация, и сами утонули. Придурки на льду. Очищение водной глади от нефтепродуктов. Все, они кому-то они рекламируют это, блядь, на английском еще говорят, нахуй. Ну, главное, блядь, 2 пожарные машины утонуло, нахуй. Ой, блядь, сука, блядь. Я же говорю, блядь, в пидорасии, блядь, все через одно место делается, нахуй. У них, блядь, я не знаю, нахуй. Руки-крюки, нахуй. Я не знаю, блядь, все эти, блядь, пираты, нахуй, Карибского, только это, Ябланского моря, нахуй, это узкожоповского. Вот так вот, понимаете? Насчет моря вспомнили, блядь. Тут тема такая вышла же, блядь, еще одна новость, нахрен. Оказывается, нахуй... Трамп почему хочет нахуй вот этот, сука, Гренландию нахуй
подмять под себя, нахуй, а это, оказывается, нахуй, дорога, нахуй, полетов, нахуй, атомные, нахуй, или там любой другой, нахуй, ракеты из России. Оказывается, по этой хуйне будет лететь, нахуй. Поэтому, как бы, Трамп хочет, блядь, забрать Гренландию, чтобы поближе, блядь, так скажем, стать, нахуй, России. Не знаю, насколько, блядь, шакрам он, да, чуть-чуть, нахуй, поближе, получается, стать, нахуй, Москве. И тем самым, наверное, уж я сейчас это уже буду додумывать, нахуй, наверное, блядь, типа не дать, нахуй, атомным, нахуй, ракетам долетать до Америки, нахуй. И вот в Гренландии он будет их останавливать, нахуй. Трамп будет их останавливать вот так: стоп, стоп, нахуй, даун, даун, нахуй. Вот примерно только так, блядь, примерно вот такая хуйня. У него, наверное, мысль такая. Ну, конечно же, самое интересное там будет вот эта хуйня, что там будет, не будет, а есть, оказывается, уран, блядь, хуян, какие-то добычи, нахуй. Вот это хочет подмять под себя. Потому что там же Илон Маск, нахуй, хочет лететь, нахуй, а ему нужен уран, блядь, на атомную, нахуй, ракету, лететь на Луну. И вот, получается, опять деньги, нахуй. Этому гондону, блядь, сука, 78 лет Трампу, блядь, опять деньги, нахуй. Сука, всю жизнь бизнес, блядь. Всю жизнь, блядь, бабло, нахуй. Сейчас тоже бабло. Чего им не хватает, а, сука? Опять бабло, бабло, нахуй, блядь. Хуй его, куда его? Куда, нахуй? Я не знаю, блядь, нахуй. Хз, блядь. Так, тот самый из Башкорт. Выехать-то выехал из России, но вот расизм из людей никуда не выехал. Они неисправимы. Ну-ка. Местно, хотел у вас интервью взять. Вы пришли по приглашению, да, сюда, получается? Ага. А по какой причине из России уехали? Бежите от войны? Беглецы? Как это? Не наша война, нас заставляет. Ага. То есть вы не хотите украинцев убивать, да? Ага. Крым чей, скажите? Мы за то, чтобы не было... Не, ну Крым чей, елки? Скажите просто. Российский? Крымчан. Крым крымчан, да? Не Украина. Это кто их знает? А Донецк, Луганск? Донецк, Луганск тоже территория жителей, которые на них. Вот видите, да, ребята, как они отвечают? Смотрите. Вот они отвечают, это территория, говорит, людей, которые там живут. А Павлодар чей, скажите? Павлодар чей? Сложный вопрос, просто... Сложный вопрос? Правда, Павлодар... Смотрите, Павлодар не может. Я не могу говорить. Павлодар разве не казахская земля? Конечно, это Казахстан. Официально, а если неофициально, да? Нет. И тут комментарий. Выехать-то выехал из России, но вот расизм из людей никуда не выехал. Они неисправимы. Ну, вот этим комментарием согласен, но то, что там вопросы какие-то там задают, ну, более не согласен там. Такие вопросы задавать узким, которые приехали к вам в Казахстан, да, ведь, и вопросы такие в лобовушник, блядь, людям задавать, ну, само собой, блядь. Само собой, когда люди бегут нахрен, они не думают о каком вопросе, блядь. Я не могу понять даже. Интервью берут, грубо говоря, да, ведь, у каждого, ну, интервью, я думаю, у людей, которые бегут нахуй, так в лобовуху брать, и, как бы, не в тему. А вот этот насчет того, что ну вот расизм из людей никуда не выехал, они неисправимы. Вот это правильно. И интервью брать, допустим, да, в 22 году, когда я уезжал бы через Казахстан, у меня тоже, наверное, если бы мне такой вопрос задали бы, как мне говорили, а, что, типа, дезертир, да, дезертир, или как мне говорили, да, дезертир мне говорили, ну, что такое, дезертир говорили, и это говорили мне все говорили, а, дезертиры, да, говорили. Типа, блядь, типа, опустить хотели меня, что ли, или что, блядь, там, я говорю, похуй, блядь, дезертиром меня назовешь или кем, нахуй. Да хоть кем, нахуй, называй, блядь. Это всю дорогу это называли, блядь. Разницы нету там, армяне, казахи, проблем нет, нахуй. Дезертиры, да? Вот так вопрос задают, блядь. Дезертир, да? Это то же самое, блядь, вот здесь то же самое, блядь, нахрен.
Там Павлодар, чей это, твое, мое, не понимать нахуй. Да этим людям до пизды, чье оно вообще, по идее, нахуй. Чье оно, блядь. А то, что там рашизм из людей не выбить, я скажу так. В Казахстане это понятно. Вот здесь такая хуйня, блядь, нахуй. Люди, блядь, живут, нахуй, в Германии, нахуй. Вот почему я Германию ненавижу, нахуй. Живут, нахуй, 30 лет, нахуй, уже давайте добавим, с 95-го года. 30 лет в Германии живут, они до сих пор, нахуй, сука, блядь, про коммунизм говорят. Про, нахуй, этот, русификацию, блядь. Про Путина, нахуй, блядь. Про Вагнер, нахуй. Вот они как живут, нахуй. А вы новоиспеченных, которые вот вчера только вышли, блядь, из России, вы говорите, как? Как нахуй? 30 лет в Германии живут, как, блядь? Они узкожопые. Они узкожопые, нахуй. И тут, манда, самим надо задуматься, вот всем нам. Почему у них, вот этот, как Путлер говорит, идентификатор, или как это, блядь, идентичность, нахуй. Вот эта идентичность, почему у узкожопых не стирается нигде, нахуй, хоть они на Луну уедут, нахуй. А безде башкир, татар, казах, узбек, похуй, они все, они забывают свою нацию, нахуй. В чем вопрос, а? Нам самим, может, этот вопрос задавать надо, а не им, блядь. Вот нам надо задавать этот вопрос, какого хуя у нас идентичность пропадает, блядь, а у них идентичность не то, что вот здесь, Бесси, который снимает, 30 лет живут, нахуй, не говоря Америку, по 50 лет живут, нахуй, у них идентичность не пропадает. Почему у узкожопых идентичность узкожопые, они везде орут, мы русские, с нами Бог, а у нас все, а ты кто? Ну, я, типа, башкир или там татар, ну, я хуй его знает. Я даже, говорит, не знаю свой язык, блядь. Вот наша проблема. Вот наша проблема. Вот. Поэтому, как говорится, вот это только новоиспеченных русских, даже меня, если сказали бы, нахуй, в то время, да, в 22-м году, блядь, когда я дергал оттуда, нахуй, я явно там не мог бы сказать, что там, отделяться будем, Башкортостан с Татарстаном или нет, мне вопрос задали бы. Я ебу нахуй сказал бы, блядь. Вообще не при делах нахуй. Отделяться, не отделяться, мне похуй, я главное на войну не иду, блядь. Вот я вот так ответил бы. Вот такой вопрос, понимаете? Вот такой вопрос, блядь. Базара нет, он бы, если бы там года 3-4 жил бы в Казахстане там или где-то там, в Ебеня где-нибудь там, вопрос задали бы, какого хуя. Это старым надо задавать, которые в Казахстане живут, блядь, по 50-100 лет нахуй, русским. Вот им надо вопросы задавать, а не вот этим новичкам нахуй. Это чё нахуй? Они сейчас просто временно, мимолетно через вашу границу проходят, потому что им жизнь дорога, блядь, а не ваши какие-то вопросы тупые. Так что шунды халь, дуслар. Идем дальше. Просто хуею порой. Какие-то новости, блядь, попадаются мне, блядь. Уфа военная. Статья из детского журнала «Мурзилка» последних советских лет, издаваемая тиражом почти в 6 миллионов экземпляров. Нынешняя путинская РФ намного кровожаднее позднего СССР. Сейчас весь тираж журнала был бы изъят органами, а вся редколлегия получила бы сроки за дискредитацию армии и неправильное воспитание молодого поколения. Нет военной игрушки. Ну, это, конечно, вот этот Уфа военный, он откуда откапывает такие вещи, я не знаю. Вот. Тоже. Окей, идем дальше. Это 9-летняя София Яворская из Полтавы. Вчера ракета РФ убила ее вместе с родителями. Охуеть. Вот это пиздец, нахуй. Это жопа. Да. А зато Трамп и Европа смотрят на это все. Азия смотрит на это. Весь мир смотрит на это. Долбят Палестину, тоже весь мир смотрит. Только пикетами на улице могут выходить. Там спасите, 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 нахуй. Пикетчики, нахуй. Минетчики.
которые нахуй только кроме миньета они ничего не могут делать нахуй. До такой степени лицемерие, блядь, нахуй, а? Вот мне так кажется, блядь, нахуй. Вот за все время никто нахуй не сказал взять оружие, блядь, на Москву, блядь. За все время. Никто никого не зовет, чтобы взяли оружие на Москву, блядь, нахуй. Направили. Никто, блядь. И где это там услышал, вот давно хочу сказать, одну тему еще. Типа Европа и Америка, оказывается, боится, что Путин может атомную бомбу нажать. Ну, этот разговор постоянно был, помните, но вот отголоски вот такие. Вот поэтому как бы они не могут ничего делать нахуй на Москву. Это что за нахуй? Я не могу. Вот что за, блядь, взрослые дяденьки, нахуй, старики, ёб твою мать, уже. Все, им, блядь, подыхать завтра. Говорит, с Путиным шутки плохи, блядь. Это что за хрень, блядь? Я вот этого вообще херею, блядь, над людьми, которые, блядь, вообще вот в Европе, нахуй, главенствуют, нахуй, в Америке, нахуй, и в другом даже вообще пространстве, блядь. Вы что, придурки, нахуй? Вы что, нахуй, первый раз на земле, что ли? Что вы не знаете, что такое на понт взять, блядь? Или у них нету такого слова на понты брать, блядь? Понты, хуенты, блядь. У них нет, наверное, блядь, в их лексиконе, нахуй, такие блядские узкие слова, блядь. Они, наверное, не знают, что такое там пальцы веером, нахуй, понты, блядь, нахуй. Вот это, наверное, они не понимают этого, нахуй. Не знаю, кто английский знает, напишите, есть такие слова у них или нет, нахуй. Такие блядские слова есть у них, кроме fuck you bitch или там, или что-то в этом роде. Кроме этого еще есть у них вообще лексикон, нахуй, путевый, нахуй. Где им, нахуй, надо доносить не вот этими литературными словами, а вот такой блядскими словами, которые, блядь, им будут доходить, этим придуркам, нахуй, которые думают, что вот как бы пока вот эти девочки живы, ну, или умрут там, похуй, но главное, они пока думают, нахуй, атомная бомба прилетит или нет. Но в это время умирают люди просто так. 9 лет жизни. 9 лет всего лишь. А этим гнидам, Трампу и Путину по 70 лет, грубо говоря, 78, 72, да? А ей только 9, нахуй. 9, ёб твою мать, это 2016 года, блядь. 2016 года это, ёпарасоте, блядь. Пиздец, нахуй. Вот это тоже просто херею сейчас одну вещь. Я 164 человека сидит, Туанлар. Я этот порой, может, я этот не знаю, комментарии не все я могу читать сейчас. Так. Так, qo'yaylik to'xtamunda uruslarni sakarga kerak. Так, qo'yamanda. Этот biznikilar yuqoriga ketdilar, что ли? Endi только uruslar o'tiradi, что ли, munda? Qo'yaylik, men hozir tortib chiqarayman ularni. Так, много, так. Я не могу раскусить, кто пишет, блядь. Сейчас. Казахбар, Рахмат. Yo'q, просто narsaga uruslar yoza. Tigi засоряет. До хрена yozalар, я anglab bo'lmay narsa yoza. Вот тот самый из башкиртов, Габасов. Тут один сайт был какой-то тоже, не габасовский, что ли, был. До этого только читал я. Тут, короче, он решил какую-то карту нарисовать.
Ну, опять эта карта меня, что-то его карта, блядь, это, надеюсь, это просто карта. Это опять какая-то не такая карта вот здесь. Я сейчас обосную. Карта нарисованная, ну, наверное, это просто он закинул эту карту. Вот эта карта идет у него Кострома. Кто карту России знает, вы понимаете. Кострома, Иваново, Нижний Новгород до Чебоксар. И здесь снизу Тамбов, Воронеж. И наверху Тверь. И справа Вологда, Череповец. Так скажем, слева Белгород, Брянск. И внизу вон там Ростов-на-Дону, но не входит оно. Пенза в Пензе останавливается. И Нижний Новгород тоже почему-то заходит туда. Вот здесь Эрзи Мокши, вспоминаем, давайте, видосики Эрзи Мокши с РС Балаяне, который говорил, что Нижний Новгород, Саранский, вот эта все территория, это Эрзи Мокши. Как они их назвали, как наших чурками называют, а их назвали мордвой. Получается, две нации запихали в одну тему, мордвой назвали их. Ну, так, мордва, да, мордва. Мордва. Что за слово вообще, блядь? И вот эта Эрзя Мокша стала мордвой. И ихняя территория, вот я карту покажу тоже, видите, вот неправильно у него сейчас стоит это, конечно. Она, Нижний Новгород, как он говорит, до Нижнего Новгорода доверху и шла, говорит, это все Эрзя Мокшина земли. Потому что они финно-угры тоже такие же. Финно-угры, но только Эрзя Мокша. Какой-то другой нации, как бы, ну, я не знаю, кусок другой какой-то. Вот какие марийцы, вот типа подобие этого, да. И получается, здесь оно входит почему-то в этот Залесская Русь. Почему-то Залесская Русь заходит она. Получается, Кострома также заходит почему-то туда. Ну, в Костромалар, вот это все, они должны заходить в этот, вот это, блин, Карелия. В сторону Карелии должна она втыкаться, блин. Там оно не должно быть вот так оно разделяться. В сторону Карелии должно быть идти оно. Вот этого я не могу понять. В сторону Карелии, потом Вологда, Череповец, вот эта вся тема. И она втыкаться должна, не знаю почему, Новгородская область, вот эта вся. Петрозаводск наверху стоит. Но это все, наверное, идет под этот Ингерманландию, наверное. Примерно. Не знаю. Примерно так. Ну, вот эта карта я как бы более не согласен. Давайте вот почитаем теперь его Габбасова слова. Я давно, не знаю, может его или опять кого-то, блин. Я давно выступаю за то, чтобы у русских появилось свое собственное национальное государство. Я его вижу примерно в тех границах. Он видит, что на карте. Но границы могут обговариваться, само собой. Я считаю, что пока у русских не появится свое собственное национальное государство, как у англичан Англия, немцев Германия, испанцев Испания, турков Турция, русские такие будут цепляться за всю Россию, считая Бурятию, Сибирь, Кавказ, Якутия, Башкортостан, Мариэль своими землями. Пока сами башкиры, чеченцы, эрзы, тувинцы, кабардинцы не поддержат такой проект о создании отдельного русского государства, русские будут едины в своем желание сохранить единую и неделимую Россию. Если мы общими усилиями совместно с адекватными русскими, которые выступают против империи, будем двигать этот проект, то мы расколем единую имперскую русскую нацию. Нет. Вот опять. Мен уже бір жылдан бері шуны сөйлеп барам, Габасов-то тоже бзик идет иногда, блин. Ну, нинди урыслар болырға может инде, блядь. Қайда сен әйбәт урыс көргенің бар? Мен көргенім жоқ андайны. Әйбәт урыс юк. Мына бетонарға мына Қазақстаннан бәсі көрсетілді до этого. Шу әйбәт урыслар мына.
Да у них у всех это все есть. 30 yıl yaşasa 40 yıl yaşasa da, bir gün yaşasa da ул урыс, урыс ул. Нәрсә булса да оны ул әйтә. А где меня? Где моя земля? Где чё? Нет, это мое. Это не пойдет. Так не пойдет. Вот это будет. Это будет нахрен. Еще болса инда вообще. Еще болса этого пипец. Блядь, избитно, как он начинает делить нахрен пьяный русский, блядь. Начинает, блядь, крыть всех нахрен матом. В тот же момент же ты становишься для него чуркой нахрен. Тот же становишься ты бусурманом и так далее. Как можно с ними разговаривать о разделении пидорасии? Я не могу понять, блядь. Поэтому вот этот шизу нахрен Габбасова надо прекращать. Я не знаю, меня уже конкретно уже вот это надоедать начинает. Порой иногда думаю, блин, у Габбасова тоже вот эта тема есть. Что с русскими мы будем жить, нормально будет нахрен. Как у этого, блядь, нахрен Мурзагулова. Как у Фариды Курбангалеевой. Как у Руслана Валеева. Вот это фигня, блин. Хз, короче, 2 комментария. Ирина пишет какая-то. Не согласна. Смоленск был белорусским. Прошу вернуть. Во, видите как? Тут еще белорусы нарисовались тут. Добавок еще, блин. Удивительно, блин. И кто-то прикалывает. Государство не обеднеет, забирайте. Кто-то ему отвечает. Ей, точнее. Пипец. Шунарға білмеймін. Красный деревщик. А ты из Башкортостана вещаешь так смело? Да, в Башкортостане. Адрес сказать? Адрес под этим Салават Юлаевым. Вот там есть Салават Юлаев. В курсе? Приезжай там. Так. Хроника татарстанского суверенитета. Время ждет своих новых героев. Татарстан. Хроника суверенитета. Архивная запись о событиях начала 90-х годов в Татарстане. Интервью с Файзой Байрамовой. Руслан Айсен. Ну понятно. Так, медицина, которую мы потеряем. Цирк, крематория. 1000 километров до роддома. Выступление цирка в крематории. Ну-ка, давайте-ка. В Республике Мордовия вот как раз 22 района. тот, о ком я говорил. Ни одной больницы. Летом прошлого года смотрящий Артем Сдунов пообещал решить проблему нехватки врачей в районах вахтовым методом. Внимание, цитата. «Я считаю, что один из выходов – это внутренняя мобильность. Если врачей не хватает на местах, будем их возить». Вам не кажется слова гауляйтера Сдунова абсурдом? Это просто позор какой-то. С одной стороны, власть призывает больше рожать, а с другой закрывает родильные дома. Какие-то присоединяют к перинатальным центрам, другие ликвидируют, а на их месте открывают госпитали для ветеранов войны. Смешно и грустно. Такое впечатление, что мы смотрим выступление цирка в крематории. Лига свободных наций. Подпишись на канал, сделай шаг навстречу. Вот так вот. Скоро, блядь, нахрен везде, блядь, заполнят нахуй. Вот конец войны нахуй. В пидорасии, блядь, заполнят одни инвалиды нахрен. С войны вернутся. Все маньяки вернутся нахуй. Все тюрьмы нахуй опустошены, блядь, нахуй. Каждый день нахрен будет возвращаться вот эта канитель нахуй вам на голову, блядь. Охуенно, блядь, вам там житься будет еще, блядь. Пиздец, удивительно нахуй. Так, как украинские нацисты вытаскивали из-под завалов пенсионеров из школы-интерната в Суджи. Тем временем Алаудинов заявил, что пребывание пенсионеров-инвалидов в школе-интернате – это их личные проблемы. Голливуд у вас уже сгорел, и не очень получается снять фильмы свои художественные, потому что русские туда не били. А если бы и ударили в школе-интернате в Суджи, мирных жителей не должно быть. Опять нахрен этот нахуй лапти нахуй о чем ты пиздит, блядь.
Давайте послушаем, что... Голливуд у вас уже сгорел, и не очень получается, как говорится, вот эти фильмы снять свои художественные. Не очень сейчас это у вас получается, потому что русские по школе-интернату Суджи не били. И даже если бы они туда и ударили бы, в школе-интернате Суджи мирных жителей, как вы говорили, их не должно. Школа-интернат, блядь. Сюда раздолбали, бля. Просто херею, блядь. Вроде здание зданием, да, блядь? Чпокнули нахуй. Нет, конечно, я не вообще, я порой даже херею от украинцев. Нахуя вы там живете, блядь, там долбят каждый день, блядь. Нахрена там жить, я не могу понять, блядь. И же нахуй, это, нацисты нахуй на вас идут, блядь, из Москвы, блядь. Как вы там вообще живете, я не могу понять, нахуй. Хз, блядь. Пиздец, нахуй. Каждый день, блядь. Так, новости духовных скреп. Свекровь с невесткой никак не могут поделить гробовые. Нихуя себе. Бабка хочет лишить всех выплат единственного внука, предполагая, что он не родной. А невестка похоронила уже второго мужа на войне и, похоже, не собирается останавливаться. Год семьи все-таки. Удивительно. Ну-ка, давайте послушаем. Первый канал, блядь. Война идет опять, нахуй. Машина сгорела, дом сгорел тоже. Ты герой стал. Да и был ты героем всегда. Ну так а что вас сейчас напрягает? Когда ребенок начал подрастать, мы начали сомневаться, что это наш внук. Он претендует на выплаты, но если его, то да. И он для меня много чего делал, не такой жадный, как его родители. Опять спектакль. На похорона, если ты такая хорошая Я была в Воронеже на ДНК. То есть правда все дело в деньгах? Нет, мне деньги не нужны. Конечно. Я им готова отдать их. Она на столе разложила купюры 5000-е, и на низу написано: вот так лохов лечат. Это она про кого? Про сына, про моего, про кого? Деньги это фантики. Такая грязь, и это все ваша племянница устроила. Ну это так, ну получилось. Вы же не против оглашения результатов этого теста, Юрий Михайлович? Хорошо. А вот... Погиб сын. Я не знаю, это, блядь, правда или нет, нахуй, это хуйне верить, блядь. Спектакль, нахуй. Деление, нахуй, денег, нахуй. Неубитого, нахуй, слона, блядь. Или уже убитого, нахуй, я не знаю. Херею, блядь, от всего этого. Борис Немцов был у власти и не воровал. Очень неприлично для России. Блядь, о чем базар? Борис Немцов собственной персоной у нас в О, гостях. Здравствуйте, Борис Ефимович. это овцо ебаное, Борис, блядь. как вам приятнее? Как современник? А сколько у вас была зарплата? Симонян. У меня была зарплата, скажем, в долларах, чтобы сравнить, $1800. И вы на это жили? У меня была персональная машина, у меня была бесплатная дача государственная в Архангельском. Я зарабатывал на чтении лекций, на публикации книг. Много? Ну, за книгу, например, «Провинциал» я заработал гонорар $100 000. Это было очень Да, прилично. я помню, да, еще был скандал, почему так много. Ну, это был бестселлер. Все же думали, что я буду преемником. Вот, кроме того, я читал лекции, тогда это был абсолютно легальный заработок. Я преподавал в университетах, в том числе и в Колумбийском, и в Гарвардском. И это Вы тоже были вице-премьером? Да, в том числе. Хорошо платили? Ну, за лекцию я зарабатывал, может быть, там $15-20 тысяч. Ну, то есть этих заработков вам хватало на того, что вы не воруя, вот на 1800 в месяц, плюс 100 тысяч от книги, Это и там гнида. несколько лекций, и нормально жить. Да. У вас скромные вопросы, Борис. Ну, я вообще Вас скромный нужно парень. поздравить. Ну, знаете, у меня кроме квартиры в центре Москвы на Ордынке загородной недвижимости нет, счетов за рубежом нет, недвижимости за рубежом тоже нет. На Ордынке он жил. Кстати, я тоже на Ордынке жил в свое время, блядь, нахуй. Большая Ордынская и Малая Ордынская, возле Третьяковской галереи, блядь. Охуенное место, конечно, было, нахуй. Но в окно, когда я смотрел, нахуй, всегда видел Кремль, нахуй. А теперь хочется как-то Кремль взорвать, нахуй. Знаете, блядь, уничтожить Кремль, нахуй. А в то время еще я не понимал об этом, блядь. Блядь, напомнили, конечно, те времена. Помню, блядь, еще, блядь, возле этого дома, где я жил, блядь, был Макдональдс, нахуй. Макдональдс, а за Макдональдсом сразу Третьяковская галерея, нахуй. Ну, центр-центр, нахуй. Охуенное место, я считал, блядь, в то время, блядь, для обычного работяги, так скажем. Россияне бросились покупать туры в Египет после разлива мазута в Черном море. Ну да, насчет мазута
в Черном море, блядь, Египет полетят, а зато, как в тот раз на том эфире вроде говорил, с Татарстана зато дети поедут нахуй, дети, детдомовские дети или дети-инвалиды поедут отдыхать в Анапу, на Мазуты. Грязелечение детям. На 25-й, ну вот к весне, к лету или когда там купальный сезон. Девушка из ТикТока это. Девушка, постоянно живущая в США, приехала проведать свой родной сибирский город Улан-Удэ. Просто удивительно, что, обладая такими ресурсами, путинская Россия умудряется жить в такой нищете, хотя если вспомнить, что все деньги страны уходят на войну, то все становится на свои места. Ой, блядь. Много лет уже живу в США и приехала на родину, в Сибирь, к своим близким. В этом доме живет моя подруга, она работает и неплохо зарабатывает. Видите, даже у нее забор новый. А здесь живет мама моей второй подруги детства. Она тоже всю жизнь работала, сейчас пенсионер. Они не алкоголики, они просто россияне. Это дом в центре города. Памятник архитектуры, сносить его нельзя, но и реставрировать никому не хочется. Выделять деньги из бюджета. И, кстати, здесь живут люди. Конечно, есть и новые здания. Наверное, частники построили. И, конечно, как все в России на показ, центр города весь вырезанный и отреставрированный, как будто это площадь центральная. Но многие люди продолжают жить вот в таких домах. А как тебе такое, Илон Маск? Туалет с дыркой в полу, на улице, мороз, снег. Я же вам уже в прошлом году об этом говорил. Я прям в глаза видел это по видео, короче, едет у меня этот товарищ мой из Башкортостана, работает в этом, блядь, в Вайлсбери, блядь, на фуре. Едет, блядь, нахуй, прям вот так. Снимает, блядь, ну, на телефон, в лобовуху, нахуй. Ну, как это, у водителей. Навигатор и едет. И тут, говорит, и звонит мне на WhatsApp, блядь. Хуяс, говорит, хочешь повидать? А я говорю, что, через Читу, нахуй? Или я хуй его, Чита, наверное. Ну, короче, в Уссурийск он ездил, блядь. Ёбаный в рот, я же вам уже 1000 раз об этом рассказывал, когда еще свою рожу не показывал. И в этот момент я вижу, нахуй, вот там, блядь, представьте, коричневые старое бревно, блядь. Старый дом, представили? Ну, я не знаю, вот я это представляю, я дохуя это, и в Уфе дохуя такого, блядь, я видел. Старое бревно, оно становится черным потом, понимаете? Потому что оно никогда не видело краску, ничего, оно становится черным, как, хуй знает, не как шпалы, блядь, шпалы хоть в этим, сокош, блядь, в этом, как это, блядь, в смоле, блядь. А тут, блядь, бревно гнилое, ну черное, ну вот коричневое такое, страшное, блядь, нахуй. И все дома такие, нахуй, блядь. Он едет по трассе, потом Байкал проезжал еще, блядь, Байкал показывал. И вот, получается, до Байкала вот эта страшная, нахуй, атмосфера, блядь, люди живут. Это вот эти вот, я не знаю, кто это такие, нахуй. Узкоглазые братья наши, вот эти, хуево, буряты, блядь, тувинцы, блядь. Ёбаный в рот, как страшно, блядь. И вот она, Улан-Удэ, блядь. Кстати, да, Улан-Удэ тоже, наверное, проезжал, блядь. Вот это, точно вот такая. Но здесь она более-менее показывает. Но то, что там я видел, нахуй, это пиздец. Зато идут на войну по 200 тысяч. Ну, надеюсь, может, сейчас заработают, построят дома, наверное, по 200 тысяч. Хоть бревна поменяют. Хуею, блядь. Так, что тут? Загадочная русская душа. Так, до хрена что-то видосов пошло, блядь. Ой, блядь, бабуля нахуй. Маразматичка из отряда Путина сплясала под Сигма-бой, совершив ритуал тик-ток поклонения вождю, блядь. Это бабушка. Сигма-бой, блядь. А я придумал к нему слово Сигма-бой. Это типа Сигма-бой, нахуй. Сигма-бой, блядь. Как говорится, Казларна Сигма-бой. И вот они, как говорится, кстати, и поют, нахуй. Ну, увы, блядь, Казлар. Сегаляр, сегаляр. Сигма-бой не получится, нахуй.
Подмосковье ограбили шейха из Саудовской Аравии на 30 миллионов рублей. Грабители, представившись покупателями недвижимости, похитили дорогие часы и драгоценности. В доме обнаружили жучки, спрятанные в пауэрбанке, ручки и под потолком, блядь. Чё за жучки, нахуй? Заебись. Спиздили часы. Ебанизм. На 30 миллионов рублей, блядь, нахуй. Ну заебись, хули. Так. Люди написано вот здесь. Суд же опять, блядь. Так. Что тут опять творится? У вас 112 человек сидит. Ответ всем. Все отлично, продукты есть, зарплата платят. Что еще? Икра черная, икра красная. Все есть, ничего не изменилось. Вот, Юля, вот тебе ответ. Не изменилось, да, ты говоришь? Вот. Не изменилось, говорит? В подвале мирные люди, военных нет. Не изменилось, да? Икра у них есть, да? Икра, она, говорит, есть у них. Охуеть, блядь. Вот у них, говорит, икра есть, блядь. У них есть икра. Живут где-то, нахуй, хуй перебинтованных каких-то, блядь, зданиях, блядь. У них есть икра. У нее есть икра. У нее окна нету, блядь. У нее есть икра, да? Зато у нее икра есть, блядь. Над хлебом. Но зато окна нет у нее. В куртке спит, блядь. Бабуля. В суд же. Икра у нее, блядь, есть. Охуеть. Просто охуеть, блядь. С начала 2025 года нанесена 5-я атака на пункт временного размещения граждан России в Судже. 17 января на территории суджанского интерната разорвались 2 авиационные бомбы, в результате чего 1 человек погиб. Через несколько дней российский военнослужащий с позывной «Буратино» сообщил в Телеграм о поражении 2 российскими FPV дронами 2 украинских автомобилей, которые доставили в интернат продукты и лекарства и разгружались в момент удара. Вот Буратино, блядь, нахуй. На Буратине или нахуй там, пидоры? Так. 31 января ночью и в 17:45 на территории интерната взорвались авиационные боеприпасы, выбиты окна. Восстановленные днем окна снова выбило 2-й атакой. Прошлой и позапрошлой ночью люди были вынуждены ночевать на холоде. Ну, заебись, да? Икра, да, им нужна, блядь, нахуй? В такой момент, нахуй, какая икра, нахуй? Даже жрать неохота в такое время, блядь. Ночевать на холоде. Ночью с 31 января на 1 февраля стало известно о 4 погибших и 4 тяжело раненых. Заебись, нахуй. 1 февраля 17:54 в школу опять попала авиабомба, под завалом находится 95 человек. Принципиально же вы хуярите туда, блядь. Гондоны, блядь, узкожопые. Вы принципиально туда хуярите, нахуй. Хуйните, нахуй, по путиновскому бункеру, пидоры, блядь. Туда хуярьте. Суки. Ай, блядь, все фото, кроме последнего, сделано до удара. Последней авиабомбы. Напомнила бомбежку России и Мариуполя. Ну да. Просто дырище, нахуй. Вот это смотрите. Это чё? Это чё? Дырище, нахуй. Это дырище, блядь, нахуй. Я не знаю, блядь. Огрызок здания, блядь. Считайте, 3-этажное здание, из них, блядь, верхушка 2 этажа нету, и низ сохранился. Ну, как сохранился, блядь? Без потолка, блядь. Наверное, весь этот 2-й этаж рухнул в подвал, блядь. Хз, блядь. Это столько разрухи, ебаный в рот. Просто херня.
нарисуй, говорит, ватные диски, блядь. Этот Уфа военный, блядь, задал в ИИ, блядь, в эту поеботину. Ватные диски, блядь, нахуй. Тут, нахуй, этой шапки пидорасии, блядь, нахуй, на дисках, блядь. Пиздец, да? Прикол, блядь. Так. Ой, блядь. Бесплатными будут в 1980 году. Коммунистическая партия Советского Союза ведет нас к коммунизму. Квартиры, городской транспорт, обеды в учебных заведениях, на работе, детские сады, ясли, школы, интернаты, санатории и лекарства. В 80-х годах вот так лечили нахуй. Бесплатно, оказывается, будет все, блядь. Что-то я не знаю. Программа построения коммунизма в нашей стране составлена по точным научным расчетам. Через 20 лет будет создано изобилие всех продуктов, необходимых человеку. Люди будут работать по 6 часов в сутки, при 2 выходных днях в неделю. Бесплатными будут в 1980 году квартиры, городской транспорт, обеды на работе и учебных заведениях, детские сады, ясли, школы, интернат, лекарства. 65 год. Рассказы по истории СССР для 4 класса. Голубева и другие. А сейчас какой год нахуй? 25-й. 45 лет назад типа должно было быть так. Но это написано в 65-м году, блядь. С какой-то голубевой, блядь, какой-то, блядь. Так, 25 и тут 50 лет назад, нахуй. Нет, там 35 даже. Ёпта. 60 лет, сука, назад написано вот эта хрень, блядь. Охуеть, блядь. Что-то я не вижу, нахуй. Наши родители уже поумирали, блядь. 60 лет прошло уже, блядь. Тут нихуя ничего нету бесплатного. Так, идем дальше. О, палач башкирского народа. Палач башкирского народа, нахуй. Чего уж про него написали и решили сегодня вспомнить про него, что ли? Ну, давайте почитаем. Нихуя ему, блядь, даже клетку подготовили, нахуй. Узким до сих пор эти сказки рассказывают. Это точно, нахуй. Вот, сейчас вот башкир там что рассказывает. Хабиров Ради Фаритович, 20 марта 1964 года, деревня Сайраново, Ишимбайский район, Башкирский АССР. В 2002 году, 2003 годах, исполняющий обязанности директора, а затем директора Института права Башкирского государственного университета. Уже тогда начал продавать места для поступления в БГУ, брал взятки. Уже тогда уже был гнидой, оказывается, видите, как коррупционер ебаный. С сентября 2003 года по июль 2008 года руководитель администрации президента Республики Башкортостан Муртазы Рахимова. Продавал депутатские места в Госсобрании. Курултай занимался рейдерским захватом предприятий республики. В августе 2008 года в отношении Хабирова возбуждалось уголовное дело за сокрытие доходов. Был с позором исключен из партии «Единая Россия». Бежал из республики в Москву, тайно прячась в багажнике автомобиля. В Москве получил поддержку Владислава Суркова. 2009 по сентябрь 2016 года заместитель начальника управления президента РФ по внутренней политике. Занимался устранением неугодных политических партий. Участвовал в операции по аннексии Республики Крым Украина. О, хуило. Так что ему пизда будет, этому хабирчику, блядь. С 25 января 2017 года сперва временно исполняющий полномочия главы городского округа Красноярска Московской области, Красногорский, блядь, Московской области, а затем глава городского округа Красногорск Московской области. Вот гандон, блядь, в 17 году, нахуй. Так, я в 18-м там приперся. Жители города Красногорска до сих пор с отвращением и ужасом вспоминают его правление. С 11 октября 2008 года сперва временно исполняющий главы Республики Башкортостан. Понятно. Вот когда он гандон приперся. Когда я уже приехал, он, значит, был пидор уже президентом, блядь. А после сфальсифицированных выборов 8 сентября 2019 года Республика Башкортостан, глава Республики Башкортостан.
Обвиняется в том, что лично отдавал приказы избивать защитников Куштау, натравливая на них проплаченных спортсменов-титушек. Обвиняется в репрессиях против башкирских национальных деятелей Айрата Дильмухаметова, Рамиля Саитова, Фаиля Алсынова. Обвиняется в репрессиях против организации БО Башхорт. Обвиняется в репрессиях против штаба Навального в Уфе и их актива Лили Чанышева, Рустама Малюкова и Ольги Комлевой. Обвиняется в репрессиях против Рустама Фараридинова, брата башкирского политического деятеля Руслана Габасова. Обвиняется в репрессиях против башкир, которые вышли в поддержку Фаиля Алсынова 17 января 2024 года. Является виновным в убийстве Рифата Даутова и доведении до суицида Миньяра Байгускарова. Обвиняется в убийстве более 4000 жителей Республики Башкортостан, которых отправил на захватническую войну в Украину. А заебали, не 4000 битинда, не 4000 нахуй, 100 тысяч минимум нахуй. А как опять заебали писать про 4000 нахуй? Откуда эту сумму вы взяли, блять, а? Кому вы верите, блять, нахуй? 4000, блять. Давайте я вам завтра скажу, нахуй, убили, нахуй, блять, одного только человека, нахуй. Тоже будете говорить? Нет, только убили из Башкортостана одного человека, нахуй, блять. 4000, блять. Обвиняется в распродаже имущества Республики Башкортостан в коррупции, в личном обогащении через награбленные средства республики. Будет привлечен к уголовной ответственности, приговорен к смертной казни через повешение по приговору гражданского общественного суда Республики Башкортостан на площади Салавата Юлаева. Блять, можно комментарий написать? Комментарий напишу. Нинди осу болсын енді, мұны осмасқа қоя осырға мұны нахуй. Мұны Путинлар білән бірге бит нахуй. Договорились уже. Путинлар білән бірге Кремль қырында, онда олар яшилер памперс киіп, Путина памперс кидерге бұларны бүтінісін. Вот удивляюсь нахуй. Нахуя вешать-то его нахуй? В памперсы нахуй. Путина, Кадырова, Минниханова, этого Хабирова нахуй. Всех пидоров нахуй. Загнать нахуй, я же говорил, блядь, стеклянная колба нахуй, они там в памперсах будут жить нахуй, мы будем им продавать билеты нахуй, блядь, туристы будут приезжать смотреть на них, нахуя их вешать-то нахуй, а они потом сдохнут своей смертью нахуй, пусть живут нахуй, вот так вот. Что за группа нахуй? Кто это писал, блядь? Книга мы помним нахуй. Что-то я в эту книгу, в эту группу не могу написать нахуй. Кажется, забанили меня там нахуй. Yüz 19 kişi oturamıyor. Koramım da mında. Салам, может, убили 4000 человек? Да не 4000 убили дохуя. Они затрахали этой суммой, блядь, 4000 габбасов шуны стули дуртмен дейді нахуй. Қойдан болсан дуртмен нахуй, если Башқұртстаннан, блядь, Татарстаннан до хрена кеші кетті, блядь. Қайтып келділер ма олар, жоқ ма? Қойдан бұларға, может, дуртмен, блядь, нахрен. Я не могу понять, нахуй. Дуртмен, это, знаете, вот, вы интересно такие, вы даже сами не можете понять, вот, просто вы математику, я постоянно об этом я вам говорю. Дуртмен, это значит, получается, в одну ходку, дуртменна, разделите, нахуй, этот, утускунга, блядь, утускунга, вот, на 1 месяц, нахрен. Значит, что, сколько они ушли, блядь, нахуй? Утускунга, ишмыңны бульсаң, по 100 человек, что ли, блядь? 100 человек ушло, и там еще 1000, да? 130 человек, грубо. 130 человек в день, что ли, ушло? Хотите сказать, блядь? 130 человек в день? Нихуя, блядь. В день, нахуй, Башкортостан, блядь, Татарстаннан минимум, блядь, по 1000 человек отправляли, блядь. Как вы говорите, что 130 за эти год, что ли? Это за год или, я не знаю, за год это? За год 4000, да? Или за все время 4000, блядь. Вот это тоже не могу понять.
Не, это мало, это мало. Пиздец нахуй. Это мало. Это я же говорил это всегда, блядь. 4000 это тех, кого нашли, которые, блядь, живые трупы, целиковые трупы, которые на запчастях, которые остались. Их кто будет считать, блядь? Ну, дұрыс түгіл, дуртның дұрыс түгіл. Мен вообще ошанный монарха, блядь. Хуета это все. Вранье, блядь. Это обманываем мы сами себя. Что за дерьмо опять, блядь, какое-то? Ой, блядь. Какой-то хирург опять. Так, окей. Так. Пластический хирург из Москвы. Азиатские лица не совсем и эстетичны. Они хотят походить на славян. Главный врач клиники сети Екатерина Круглик опубликовала на своем ТГ-канале видео, где заявила, что азиаты стесняются своей внешности из-за того, что они не эстетичны, в отличие от славянских лиц, которые ближе к искусству. Плоское лицо, например, такое, как у азиатов, безусловно, с точки зрения искусства и нашей славянской внешности выглядит не совсем эстетично. И с точки зрения азиатов тоже. Именно по этой причине азиаты добавляют объема в нетипичных для нас местах, например, в области нижнего века, так называемый doll eyes. Эта методика предполагает добавление объема, чтобы создать рельеф нижнего века и придать некую бьютификацию лица к приближению ее к более-менее славянской внешности, заявила Екатерина. Блять, я читаю, уже меня тошнит нахуй. Я хуею, какое нахуй лицо, блять. Вот поражает, блять, овцеёбы, блять, что они творят. Плоские лица. Плоское лицо, например, такое, как азиатов, безусловно, с точки зрения искусства и нашей славянской внешности, выглядит не совсем эстетично. И с точки зрения азиатов тоже. Именно по этой причине, так называемый dual eyes. Эта методика предполагает добавление объема для того, чтобы создать рельеф нижнего века и придать некую бьютификацию лица и приближение ее к более-менее славянской внешности. Эта методика является достаточно простой в исполнении, но в то же время она является и сложной. Почему? Потому что зона предполагает очень тонкое гистологическое и анатомическое строение ткани. Поэтому специализация доктора должна быть очень... Люди уже ебанутые нахуй стали, блядь, нахуй. Я не могу понять, нахуй. Вот, наверное, мне в голову одна вещь только приходит, блядь, сейчас, блядь, нахуй. Осталось, блядь, нахуй, надувать клиторы, нахуй, блядь, нахуй. Бәлішке бік мына шулай зур, нахуй, крокодил ясарға, нахуй. Понимаете, нахуй. Клиторны, нахуй. Пусть, нахуй, онда, блядь, ботокс тықсынар клиторға, нахуй. И мына шулай, блядь, бәлішлер, нахуй, юри онда, блядь, нахуй. Вот шул гына қалды, нахуй, блядь. Я хуею, блядь. А эти узкоглазые, нахуй, с узкожопами уже, я не знаю, что делают, нахуй. Сука, глаза, веки надувают, нахуй, блядь, ёб твою мать. Или тогда яйца начнут надувать, нахуй. Я не знаю, блядь, нахуй. Чтобы нашла теге от кутага кебек, нахуй, от кукей кебек, нахуй, нашла силкина берила, нахуй. У мужиков будут вот такие яйца, нахуй, бубенцы такие огромные, нахуй, блядь, нахуй. А у узкоглазых, нахуй, глаза вот такие будут, нахуй, как у этих, блядь, нахуй. Симпсонов, нахуй, блядь. Я не знаю, блядь. И клиторы, нахуй, вот такие будут, крокодилы, нахуй. И, блядь, не знаю, что еще надувать они будут, нахуй. На азиатов, понимаешь ли. Я просто хуею. Давайте вот ответ почитаем. Рассуждение Екатерины – это не какой-то сугубо личная точка зрения, которую поддерживает лишь она. Помимо моря объявлений «сдам квартиры только славянам», например, чтобы вступить на службу в президентский полк РФ, необходимо иметь исключительно славянскую внешность, потому что эти солдаты формируют образ России в мире. Охуеть, нахуй, блядь, нахуй. Охуеть, блядь. Там про женщину, я думал, говорят. Тут еще солдаты нужны, оказывается. Это что, кому они нахуй намекают, нахуй? Кыргызам, что ли? Кыргызы начнут сейчас, блядь, глаза расширять свои. Вот так, блядь, спички ставьте, как в Том и Джерри, нахуй. Хуею, блядь, нахуй. Ну-ка, прикол. Чтобы Анастасия из Украины пишет. Чтобы вступить на службу в президентский полк,
РФ необходимо иметь исключительно славянскую внешность. Але на мясо идут якраз не словняне, аж ніяк не президентский полк, ответила она. Шо в загалітай президентский полк робить? На парадах победобесия выступая. Ну, примерно что-то понял, но понятно. Типа, говорит, какого хуя, блядь, там, что-то, блядь, и, типа, выступать. Ну, наверное, сейчас эти, наверное, блядь, нахуй, выступать будут, наверное, если уж вот так, да, эти узкоглазые хотят. Корейцы, наверное, на 9 мая готовятся, нахуй, надувать, нахуй, себе глаза, нахуй, блядь, нахуй, и будут выступать, нахуй, за Ким Чен Ына, блядь, нахуй, блядь, с такими глазами, блядь, огромными, блядь, нахуй, как у Симпсонов, нахуй. То есть все остальные не Россия, получается. А хуй его знает. Как, ну, блядь, вот, блядь, сука, перематывается быстро. Короче, какая-то нахуй узкоглазая нахуй надувает себе глаза, блядь. Приднестровье, блядь, про них же давно не говорили. Приднестровье получило от Молдовы европейский газ вместо российского. Решили, что ли, все-таки? Глава молдавской компании Молдовагаз Вадим Чебан заявил, что самопровозглашенная Республика Приднестровье начала получать газ. Ранее правительство Молдовы договорилось с ЕС о предоставлении гранта для разрешения энергетического кризиса. Информацию подтвердил глава самопровозглашенной Приднестровья Вадим Красносельский. Красносельский поблагодарил главу Еврокомиссии Урсулу фон дер Ляйен за содействие и оперативность. Ну посмотрим, блядь, Приднестровье, сучки ебаные нахуй. Надеюсь, вы войдете в Молдову. Отойдете от этих нахуй паспортов красных, блядь. Ну вот это Астра пишет. Генштаб ВСУ опубликовал кадры последствий удара по интернату Суджа. Ведомство утверждает, что российская сторона нанесла удар с помощью КАП. В момент атаки в помещении находились десятки местных жителей, которые готовились к эвакуации, включая стариков и детей. Удар по интернату Суджа – очередное военное преступление российской власти, направленное против мирного населения. Российская армия ежедневно терроризует украинские города ракетными и дронными ударами, уничтожая жилые дома, школы, больницы. Теперь она начала целенаправленно убивать и своих мирных граждан, заявили в Генштабе ВСУ. Насчет своих. Вот смотрите. Как-то вам, блядь, как это... Я в тот раз об этом рассказывал, блядь. Свои, когда вы говорите, вот этот момент тоже неправильный. Все окраины Украины, это все ХХ-МХ, вот это, понимаете, шо? Это нихуя не узкожопые, блядь, нахуй. Это смесь бульдога с носорогом, там ваше все это. Почему они долбят, блядь, по окраинам Украины? Потому что они их не признают. Узкожопые нацисты не признают их. Потому что для них все они это украинцы. Вот этот вы просто, блядь, поймите это раз и навсегда. По всей, блядь, окружности. По всей. И Беларуси то же самое касается. Гомели, хуемели, нахуй, там все, вот это нахуй, которые, блядь, близко стоящие, блядь, в сторону, нахуй, пидорасии, это все или Беларусь, нахуй, или на Украине это украинцы. Как вы можете говорить, что это узкожопые? Нихуя это не узкожопые, нихуя. И они это отлично знают, блядь, нахуй. В Москве не дураки сидят тоже, если уж на то пошло, блядь. Они мочат как раз-таки всех тех, которые, нахуй, для них, блядь, как бы так скажем, блядь, не русские. Вот и все, блядь. По идее, блядь, они тоже сами не русские, нахуй. Ну, так скажем, блядь, они же взяли это какой-то лакам, да? Ну, так скажем, блядь. Псевдоним, блядь. Что они русские, блядь. И вот они мочат, нахуй. А вы не можете понять этого, что, блядь, нахуй, там
просто нужно, блядь, с этих суджи, блядь, нахуй, ебашить по Москве, блядь, вот и все. Хуйней маетесь, реально, блядь. Вот украинцы тоже порой меня выбешивают, блядь. Порой вот то один раз хорошо говорю про них, то плохо говорю. Да потому что у меня уже бзик тоже в голове, блядь. Что вы не стреляете по Москве, блядь. Нахуя? Чё ждете, блядь? А вот эти суджи и края везде все, везде, блядь. Ростов то же самое, блядь, нахуй. Ха-ха-маха, блядь, нахуй. Это все нахрен. Это все Украина. Украинцы это все, блядь. Это все украинцы. Просто чуть-чуть они обрусели. Вот и все. Напомним, город Суджа в Курской области в августе 24 года находится под контролем. Ну да. Так, ну-ка, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь. Полгода, нахуй. Полгода уже, блядь, Украина, блядь. А вы до сих пор не можете понять, что это не Украина, нахуй свои. Какие нахуй свои? Ваши они уже. Защищайте уже уж, в конце концов. Так, фраза «Башкиры остановили покорение Востока на 100 лет» принадлежит Алтону Стюарту Доннелли, профессору Нью-Йоркского штатского университета, автору книги «Завоевание Башкирии России» 1552-1740, страница истории империализма 1968. В своем исследовании он писал, что башкиры почти на 2 столетия задержали распространение российской экспансии на восток, в Казахстан и Центральную Азию. Также о том, что башкиры сдерживали натиск монгольского нашествия, писал Гумилев в книге «Древняя Русь и Великая Степь». А, кстати, вспомнил насчет Монголии. Короче, Башкортостан, я где-то, я не знаю, где я его услышал, блядь. Башкортостан, оказывается, я услышал это, блядь, в Ахуй был. Башкортостан бился, оказывается, блядь, вовсю нахуй с этими монголами, блядь, нахуй. С монголами они нахуй нихуя не вась-вась нахуй. Башкортлар, блядь, монголларны только так секкенлер нахуй. Но все равно ихняя гурьба вот это нахуй, а монгол, блядь, все-таки все равно она сумела, блядь, как говорится, добить, блядь, как сказать, блядь, сломать, так скажем, хребет Башкортостан, Холхан, блядь, и дойти до Казани. Получается, они долбились. Они долбились до конца. Башкортостан. Так что тут пиздец нахуй, порой иногда историю начинаешь узнавать, блядь, охереваешь, блядь. Если они долбились против Монголии, и тут нахуй не надо на нас орать, нахуй, то, что мы татаро-монголы, что такое, нахуй. Нихуя подобного, нахуй, блядь. Нихуя. Вот это как раз из того флакона, блядь, что монголы убивали мусульман. Монголы были против ислама. И не нужно, нахуй, этих монгол впутывать, как говорится, в эту тему, нахуй. То, что они, блядь, были такие невъебенные братья, нахуй. Нихуя не были, нахуй. Они были противниками ислама, блядь. Это я давно об этом уже слышал, блядь. Вот это как раз и есть тема. Понимаете? Вот это всякие, нахуй, монголы, блядь, они как раз-таки, они же были вот этими халками, как они говорили. Халки, блядь, и эти, блядь, многобожники, нахуй. Эти, хуй поймешь. Тигрианы, блядь, какие-то. Тигрианцы, блядь. Пиздец, нахуй. Так что, а в это время башкортлар, я не знаю, тоже, наверное, не были мусульманами, но долбились же. Долбились. Почему долбились? Потому что, нахуй, они лезли, нахуй, куда не нужно, нахуй. Захватчики, блядь, ёпта. Ебашили, нахуй, біздің ата-бабаларыбызны. А біздікілер нихуя ничего не пропускали, блядь, молодцы. Мы только вот сейчас ослабли, блядь. Лошарики, нахуй. А кто-то пишет. Я читал книгу Гумилева давно, но в каком-то месте про сдерживание монгольского нашествия, страница, раздел можно? Не помню такого. Вопрос кто-то задает. Типа, не помню, говорит, такого. Древняя Русь и Великая Степь. Ну, можно пообсуждать насчет этого. Закину себе в телегу тоже.
Идем дальше. История, знаете, вот мы на этом битінде, так скажем, Башкортостан для Татарстана историясын, блядь, правдивость нахрен нам нужно искать. Мы не можем, блядь, долбиться, блядь, этот сказал, нахуй. Потом выходит так, что, блядь, на самом деле такого, может, и не было, блядь, нахуй. Надо конкретно Башкортостан для Татарстанны тарихын білген кишилер белән безгә этот связываться, так скажем. Или если они услышат нас, они должны сами как-то сделать канал какой-то нахуй, где достоверная история, блядь. Создайте этот чертовый YouTube канал, блядь. Запихивайте туда, блядь. А мы оттуда будем черпать. Я же всегда говорю об этом. Запихивайте, скидывайте ссылки, книги нахуй, PDF форматы, книги, все, вот это. Распечатки, доказательства, блядь, все, вот это. По территориям еще надо пройтись. Где кого, чье территория была. Вот это по всем. Так, телевидение Саха учит детей национальному языку как иностранному. Все выпуски телевизионных видеоуроков национального языка для детей, для начинающих на телевидении не показывают видеоуроки, в которых дети и учителя полностью говорят на национальном языке, изучая на небазовые основы, словно впервые его слышат, а более сложные элементы языка. Хрень какая-то. Язык Саха не учат на языке Саха. Язык Саха учат на русском языке, хотя даже при изучении английского его стараются учить на английском, а не на русском. Причем часто с первого класса, с начального уровня, когда еще даже нет базовых знаний. Вот оно как. Это Лига Свободной Нации пишет. Тюрки были тенгрианцами, как и башкорты. В Сербии продолжаются массовые протесты. Сегодня десятки тысяч человек заблокировали 3 моста в Нови-Саде. Трагедия с обрушением козырька на вокзале в Нови-Саде произошла ровно 3 месяца назад. Сегодняшняя акция была приурочена к дате. К происшествующим присоединились фермеры. Они сопровождали протестующих на тракторах. Сербы наконец-то доходить начали этим долбоебам тоже, мне кажется, блядь, нахуй, что, блядь, нахуй, в эти вучичи, хуючичи, ихние, нахуй, что под Кремлем, нахуй, давно уже, блядь, присосались, и народ никак не может, блядь, так скажем, отдуплиться, нахуй, кто их вообще ебет, нахуй. По идее, нахуй, сербы вообще сами по себе, нахуй, вроде нормальные, но в то же время, нахуй, нацисты, ебать мои хуй, блядь, нацисты они, нахуй. В одно время, когда у меня есть товарищ один, дружили как-то с ним, подружились, мы в Норвегии еще, блядь, и как-то вот общались там, нормально вроде бы думал, блядь, но когда он понял, что я мусульманин, нахуй, у него вообще все вот это, так что отношение резко изменилось, нахуй. Вот такая вот хуйня была, блядь. Я понял, что потом вот дальше больше вот влез в голову в политику, я понял, что за хуйня они, блядь, нахуй. Они ебашили, нахуй, Косово, ебашили мусульман, албанцев, всех ебашили мусульман, они резали только так. Крестоносцы ебаные, нахуй. Примерно так. В Новом Саде тоже я был, Новый Сад, блядь, нахуй. Чмошная, нахуй, по сути, она по себе Сербия, нахуй, вот по себе она. Как будто в СССР я попал там, нахуй. В СССР там живешь, блядь. Какого хуя? Что там люди живут, нахуй? Нравится, что ли, им, нахуй? Я там достопримечательных походил по Белграду, там, блядь. Ничего, нахуй, необычного я там не увидел, нахуй. Ну, так сказать, блядь. Ну, явно не Европа, нахуй. СССР, блядь, нахуй. СССР, блядь, до Хорватии, блядь, даже. В Хорватии тоже СССР, блядь, нахуй. Как будто, блядь, хожу, блядь, по старой Уфе, блядь, нахуй. Вот старая Уфа во времен СССР, блядь. Когда еще была гостиница России, блядь. Вот как будто вот это. Ну, конечно, я там тоже не ходил, блядь. Это по фотографиям моего отца, так скажем, блядь. Я там побывал, как будто бы. Пиздец, нахуй. Лучше, блядь, вот здесь я в захолустьях Франции буду ходить, чем, блядь, в Сербии, да, так скажем, блядь, в СССР, блядь. США захлестнула волна агрессивных неуправляемых мигрантских протестов. Чё за дерьмо? Нихуя себе.
В Аризоне протестующие восхваляют Мексику и скандируют к черту Трампа на первом видео. В Окснарде, Калифорния, протестная акция проросла в полный хаос, дороги заблокированы, автомобили ездят как попало, и все вокруг увешаны иностранными флагами и оскорбительными лозунгами в адрес президента США. На третьем видео протестующие выступают в том же штате Анахайме против миграционной и таможенной полиции США. Ну, посмотрим. Как раз сегодня, что ли, я слушал, или вчера, что в Мексике дохуя узкожопых сидят. Я сегодня же говорил как раз сегодня, да? Узкожопых сидят, которые нихуя не могут проехать. CBP-1 вырубили нахуй. Все вырубили. Там нет даже смысла идти на границу, потому что там все пиздец нахуй. И как раз таки тут такое выражение, блядь. Нахуя? Когда ты, блядь, едешь, блядь, из пидорасии нахуй через Европу, нахуя ты, брезгая типа Европу, бежишь в Америку? Вы ебанутые люди, блядь, нахуй, которые прут в Америку, блядь, нахуй. Сука, вы съебались. Говорите, Аллаха шукер, блядь, съебались от этой войны, блядь. Ну, приедь в Европу, блядь. Хуль ты, блядь, кабенишься, едешь, блядь, в Америку, нахуй. Сидеть потом в Мексике по 8, по 10 месяцев, нахуй, ожидать, когда же тебя пропустят, нахуй. Да не пропустят, нахуй, блядь, нахуй. В Европе, Аллаха шукер, нет таких заборов, во-первых, блядь, нахуй. А там заборы есть, блядь. И через воду хуй ты пройдешь. Нигде ничего не пройдешь там, блядь, нахуй. Если даже и пройдешь, блядь, тебе надо там в детеншене сидеть, нахуй. Полный идиотизм тоже, блядь. Поэтому я не могу понять этого, нахуй. Нахуя, блядь, бежать куда-то, если у тебя тут рядом, вот твой материк, это по суше, пройди, блядь, сука. Приедь до Сербии, нахуй, пройди, блядь, сука, блядь. По лесу там, по лесу пройди, блядь, прогуляйся. Нет, нахуй, они же нихуя не признают Европу, блядь, нахуй. Едут в ебеняк куда-то, за 3 моря, нахуй. Куда-то, блядь, нахуй. Не могу понять, нахуй. И это самое интересное, блядь, узкий мир, блядь. Узкий мир бросает свою пидорасию. Вы куда бежите-то, нахуй? Это же вы, уёбки, нахуй, создали этот коллапс, нахуй, блядь. Куда вы, вы-то куда бежите, придурки? Ваша хата там, блядь, в Москве, нахуй. Хуль вы, нахуй, едете в Америку-то, блядь, а? Не могу понять, нахуй. Живите, нахуй, у себя, блядь. Херею, блядь, нахуй, а? Ну, слушать будем, нет? Давайте посмотрим. Шум, блядь. Надеюсь, не орет. Давайте послушаем. Что-то удивительно сегодня. Что за хуйня? Или это мой интернет? Нет. Нихуя. Халявный интернет. Ну это нам не привыкать в Париже, такая хуйня чуть ли не каждый день нахуй может проходить, блядь. Там уж в Америке редко бывает, редко. Херня это все. Вот в Германии было жестко. Весь ТикТок был заполнен, блядь, в Германии. Вот это пиздец, нахуй. В Германии это жопа, блядь, я вам скажу. В Германии пиздили, нахуй. Кстати, блядь, хуярили всех подряд. А в оконцовке сегодня как раз об этом тоже говорили. Я уж здесь тоже повторюсь, что проиграли. Эти нацисты ебаные, нахуй, проиграли. Победили нормальная партия, которая, нахуй, послала это все дело, блядь, по высылке, блядь, мигрантов. И, короче говоря, ничего такого пока не будет, нахуй. Ну, остается только одна загвоздка, блядь, говорят люди, что нельзя дать победить этим, блядь, пидористам, блядь, нацистам, которые, блядь, Хай Гитлер, нахуй, зовет этот Илон Маск, нахуй. И ихним товарищам Илона Маска, нахуй, нельзя победить Германию. Если они победят на следующем каком-то избрании, блядь, все пизда будет, нахуй. Пизда Германии, блядь. Война не то, что вот здесь, то, что творится будет, а там будет реально мордобой будет, нахуй. Жесткий мордобой будет. Если доведут они к этому нацизму, блядь.
Вот после этого, вот как можно, блядь, тут не сравнивать с Россией, блядь? В России то же самое. Вы вот заметьте, блядь, нахуй. Они начали гнать нелегалов. Начали гнать нелегалов. Потом этот ухватил, нахуй, не успел прийти, уже Трамп сразу поймал эту, нотку такую, блядь, нахуй, поймал. Хуяс это поймали немцы сейчас теперь. Вам не кажется, что нигде не любят нелегалов, блядь? Сегодня я уже обговорил на стриме дневном, блядь. Если не любят нелегалов, ну какого хуя тогда вы в ихней стране создаете, блядь, жопу, блядь, полную, блядь, американскую жопу, нахуй, европейскую жопу? Зачем вы там создаете тогда? Они бы не приезжали бы к вам. Хуль вы там, блядь, страдаете херней, копаете ихние страны, блядь, нахуй, что-то ищете там, блядь, нахуй. А потом, конечно, они будут сюда ехать, блядь. Хз, блядь, нахуй. А потом, с другой стороны, у меня еще в голову приходит одна хуйня. В Индии-то вроде бы и не копают, а индусы все лезут, нахуй. Индусы едут. А у них же вроде там не копают больно уже. Англия отошла от них, нахуй. Колонизации уже там нету. Все, они сами в своем дерьме копаются там, блядь. А оттуда-то что прутся? А прутся потому что, нахуй, они создали, вот как, блядь, в Азии, нахуй, свои тупорылые школы. Правительство, которые, блядь, правительство, нахуй, гнобит своих, грабит бабло, нахуй, коррупция, нахуй. Вот такая хуйня, блядь, нахуй. Конечно, там, блядь, беднота будет, блядь, нахуй. И людей хуево туча. Вот куда надо было презервативы отправлять, нахуй. За 50 миллионов, нахуй. В Индию, нахуй. Чтобы, сука, не еблись, нахуй, где попало. Так. Тут опять какая-то хрень, блядь. Уважаемый Геннадий Андреевич, следите за своим языком. Так разговаривать с людьми неприлично. Хроника начала гражданской войны на так называемой России. Якуты, кажется, начинают понимать, что их враг не нацизм на Украине, а московский коммунизм. Верховная Рада готова признать независимость Республики Саха-Якутия. Что-то про якутов. Ну-ка послушаем, о чем-то речь. Рожи свои скрывают. Всем здравствуйте. Мы, военнослужащие из Республики Саха-Якутия, недавно посмотрели видеоролик, где коммунист Геннадий Андреевич Зюганов обращается к нашему главе республики Калдархану Айсену Сергеевичу Николаеву. И хотели бы сказать, уважаемый Геннадий Андреевич, следите за своим языком. Так разговаривать с людьми некультурно и неприлично. Не зная информацию, нечего тут выкатывать все, что вы надумали. Какую-то чушь несете по поводу нацизма и тому подобное. Мы здесь боремся с нацизмом. Уничтожаем противника, которые сносят памятники Ленина, которые переписывают историю, в том числе и советскую. Чтобы вы понимали, у нас в Республике Саха-Якутия в каждом населенном пункте есть и памятник Ленина, и проспекты, улицы Ленина, остановки. И наши коммунисты якутские обязательно будут со своими красными флагами фотографироваться у памятника Ленина на площади Ленина. А мы будем отмечать СЭХ на площади Республики. Не все так страшно, как вам кажется на самом деле. По поводу отставки, уважаемый Геннадий Андреевич, это не вам решать, кого отправлять в отставку, а кого нет. Поэтому слышать такие вещи абсолютно неприемлемы и вообще неприятно. Хотелось бы еще сказать, что победа по-любому будет за нами, и мы обязательно победим. Нет, никакая не хроника. Короче говоря, вот здесь в комментариях, что написали, это что-то не прет, эта вся хуйня. То, что он говорит, короче. Вот эти якуты, нахуй. Какую-то, ну, вы сейчас слышали, да? Пиздеж какой-то, блядь. Ответили, нахуй, своему, нахуй, манкурту. Эти тоже такие же, блядь. Один хуй, блядь, нахуй. Самое интересное, нахуй. Эти петухи, их можно только так назвать, нахуй. Держат автоматы. А здесь, блядь, российская хуйня. И они, оказывается, нахуй, ищут, нахуй, каких-то, блядь, нахуй, нацистов в Украине, блядь, нахуй. Просто поражаюсь над такими, нахуй, тупорылыми людьми, блядь, взрослые мужики, нахуй. И эту хуйню несут, блядь, нахуй. Просто хуею, блядь, нахуй.
И они, оказывается, за Ленина, блядь, и за то, что, блядь, в Украине сносят ихние, блядь, памятники, а в Якутии, оказывается, не сносят памятники, а в Украине сносят, поэтому они пришли восстановить памятники Ленину, оказывается. Это ебануться, нахуй. Я вот что-то слышу, знаете что, блядь? Это слышу я, нахуй, Монголию, нахуй, Китай, блядь, Корею, нахуй, Северную, блядь. Вот это я слышу, блядь. Коммунизм, якуты, монголы, узкоглазые. Это что за нахуй, блядь, хуйня, блядь? Эти пидоры, нахуй, все... Мне кажется, все узкоглазые коммунисты, блядь. Я так понял, нахуй. На самом деле, нахуй, может, нам вычеркнуть, нахуй, эту ту сторону пидорасии, нахуй нам нужна, блядь. Пусть сожрет, нахуй, Китай этих якутов всех, блядь, а? Нахуй они нам нужны, блядь? Эти же тупорылые люди. Я просто хуею, блядь. Мы тут, нахуй, Башкортостан с Татарстаном пытаемся излечить. А тут-то, блядь, внутри, дальше, там, в лес, нахуй, ебаный в рот, кто живет, блядь. Якуты, нахуй, которые, блядь, сука, минус 50 живут, сука, коммунисты, блядь. Ленина памятник, блядь, из льда, может, они создали там. Лед, нахуй, вырезают каждый год, наверное, блядь. Ставят, нахуй. Растаяло, ой, блядь. Надо новый, блядь. Херею, блядь, нахуй. Просто херею, блядь, сука. Я думал, он сейчас ответит, что, блядь, нахуй, пизда вам, нахуй, что-то в этом роде, мы вернемся, блядь, мы пойдем на Москву, блядь. Нет, он говорит, нахуй, оказывается, вы, типа, там не выебываетесь, типа, мы же тут есть, нахуй, памятники, мы не даем сносить, нахуй, в Украине. Я хуею просто, блядь, вот. Если помните, в прошлом году из Башкортостана тоже так же ответили, когда одного нашего алкаша, блядь, повесили на дерево узкожопый и хуярили его, держали, блядь, как этого, не знаю кого. Потом они просили прощения узкожопые. Типа, извини меня, там, Вася, Петя, нахуй, как его звали, хуй его знает. И вот такой, из такой же категории. И тут потом какие-то военные или кто-то там, башкорты или татары из Башкортостана ответили. Типа, блядь, хули вы его мучаете, туда-сюда, блядь, типа, туды-сюды, блядь, и чё, блядь, нахуй. Мучают они, и чё, блядь, нахуй. Вы же тоже в этом же дерьме копошитесь там, блядь, нахуй. И чё, блядь. Вот это мне хуею от этого, блядь, нахуй. Вот, видите, вот красножопые, нахуй. Вот это, блядь, аж как увижу вот это красножопые, нахуй, ой, блядь. Китай отказывается покупать российское зерно по политическим причинам. Отказ Китая от закупки российского зерна – это политическое решение. К отечественной сельскопродукции предъявляются завышенные требования, заявил президент Российского зернового союза Аркадий Злачевский. При этом, по его словам, аналогичные ограничения не применяются к продукции из Украины и Казахстана, где Китай активно закупает пшеницу. Одним из требований КНР, как утверждает Злачевский, является допуск их бизнеса в зерноводческую отрасль России. А я слышал другое. Тут получается, нахуй, у них какой-то конфликт, нахуй, с баблом каким-то или с чем-то произошло, блядь, нахуй. И тут, нахуй, хуякс, нахуй, Россия, нахуй, запретила, нахуй, им что-то возить, нахуй. Да, как раз. Возить этот, нахуй, бизнес, малый бизнес, нахуй. Россия прикрыла, нахуй, поезда, или что-то такое, нахуй, вести, блядь, их немалый бизнес, нахуй, в Европу, блядь, поездами. И, наверное, в ответочку вот это прилетело, нахуй. Что-то складывается, нахуй. Тут Русня за лупу кинула, нахуй. Потом сейчас Китай за лупу кинул. Вот и все, блядь, нахуй. Квиты, нахуй. И после этого, нахуй, вы, узкожопые, нам будете нам доказывать, что вы друзья с Китаем, что ли? Хуею, блядь, нахуй. Узкожопые, вы придурки, нахуй. Вы как использованный гондон, нахуй. Вас поиспользовали и выкинули, нахуй. Вы не можете понять, нахуй. Хуею, блядь. Поэтому, нахуй, лучше сдавайте сразу, нахуй. Скажите, что вы проиграли Украине, нахуй. Пиздуйте свою Москву, нахуй. Разъебите Москву, блядь. Скажите, Путин, ты нас наебал, нахуй. Путин, ты нас наебал. А то постоянно он говорит, наебали его, блядь. Ты скажи,
Вы скажите, блядь, Путин, ты нас наебал, нахуй, давай-ка иди нахуй сюда, блядь, мы тебя натянем нахуй на презерватив, нахуй, использованный. Вот и все, натягивайте его нахуй, потому что он вас наебал. А вы наебанные нахуй им люди. Нихуя себе тут прикол. Один собрался идти куда-то, блядь. А там, блядь, у него, блядь, тигр стоит, нахуй, за дверью, блядь. Пожалуй, останусь дома, говорит, нахуй. Ебал в рот. Прикол это, наверное. Так, идем дальше. Это тоже хуйня какая-то там. Что только не кидают уже сюда. О. Блядь, о Ленине, блядь. Что за хуйня? Все красножопая нахуй система пошла тут в Куштау, Байрам, блядь. Что-то надо переходить на свой телеграм, мне кажется. Смотрите, давайте почитаем теперь вам политический урок, блядь, о коммунизме, о Ленине, блядь. Поклонникам самого человеческого человека, труп которого лежит на Красной площади и памятники которому так любят защищать упоротые. Слабонервным читать не рекомендуется. Нету слабонервных. Так что готовьтесь, присаживайтесь, приляживайтесь. Выдержки из многотомных сочинений Ленина и рассекреченные телеграммы Ильича. Прекрасный план. Заканчивайте его вместе с Дзержинским под видом зеленых. Мы потом на них свалим. Пройдем на 10-20 верст и перевешаем кулаков, попов, помещиков. Премия 100 тысяч рублей за повешенного. Литвин А.Л. Красный и белый террор в России в 1917-1922 годах. Второе. Война не на жизнь, а на смерть. Богатым и прихлебателям, буржуазным интеллигентам, с ними надо расправляться при малейшем нарушении. В одном месте посадят в тюрьму, в другом поставят их чистить сортиры, в третьем снабдят их по отбытии карцера желтыми билетами. В четвертом расстреляют на месте. Чем разнообразнее, тем лучше, тем богаче будет общий опыт. 24-27 декабря 1917 года. Ленин. Полон собрание сочинения. Как организовать соревнования. Третье. Можете ли вы еще передать Теру, чтобы он все приготовил для сожжения Баку полностью в случае нашествия, и чтобы печатно объявил это в Баку 3 июня 1918 году. Волкогонов, Ленин, политический портрет, ленинское рукописное распоряжение председателю Бакинской ЧК Тер-Габриэляну. 4. Пенза, гуписполком провести беспощадный массовый террор против кулаков, попов и белогвардейцев, сомнительных запереть концентрационный лагерь вне города. 9 августа 1918 год. Ленин. 5. Товарищам Кураеву, Бош-Минкину и другим пензенским коммунистам. Товарищи, восстание 5 властей кулачье должно повести к беспощадному подавлению. Это требует интерес всей революции, ибо теперь взят последний решительный бой с кулачьем. Образец надо дать. Повесить непременно, повесить, дабы народ видел, не меньше 100 заведомых кулаков, богатеев, кровопийц. Опубликовать их имена, отнять у них весь хлеб,
назначить заложников, согласно вчерашней телеграмме, сделать так, чтобы на сотни верст кругом народ видел, трепетал, знал, кричал, душат и задушат кровопийц кулаков. Телеграфируйте получение и исполнение. Ваш Ленин. 6. Саратов. Уполномоченный наркомпраду, блять, нарком, блять, прям нарком такое слово, блять, наркоман типа, да? Пайкесу. Советую назначить своих начальников и расстреливать заговорщиков и колеблющихся, никого не спрашивая и не допуская идиотской волокиты. 22 августа 1918 год. 7. Свияжск. Троцкому. Удивлен и встревожен замедлением операции против Казани. Особенно если верно сообщенное мне, что вы имеете полную возможность артиллерии уничтожить противника, по-моему, нельзя жалеть города и откладывать дольше, ибо необходимо беспощадное истребление. 10 сентября 1918 год. 8. Насчет иностранцев советую не спешить высылкой. Не лучше ли в концлагерь? 3 июня 1912 год. 9. Всех проживающих на территории РСФСР, иностранных подданных из рядов буржуазии, тех государств, которые ведут против нас враждебные и военные действия, в возрасте от 17 до 55 лет заключить в концентрационные лагеря. 10. Крестьяне далеко не все понимают, что свободная торговля хлебом есть государственное преступление. Я хлеб произвел, это мой продукт, я имею право им торговать. Так рассуждает крестьянин. По привычке, по старению. А мы говорим, что это государственное преступление. 19 ноября 1919 года. Ленин. В ахуе. То, что я прочитал, даже я в ахуе. И добавить хочу от себя. Значит, получается, в эти года, вот эти 1922 годах, получается, наверное, там вот именно года нету, я не знаю, блядь, может где-то написано где-то, я не знаю, вот как раз таки, блядь, вот это ебаное раскулачивание шло, блядь, нахуй, ебанули моего прадеда, вот Стерле Тамаки, Стерле Башева, ебанули его нахуй в лесу топором, блядь, кулак его ебанул, блядь, вот и интересно, блядь, почему, а потом этого кулака ебанул его сын, какой-то из них. И много сыновей было. Наверное, блин, я не знаю. Его сын перед всеми нахрен аулда, перед всем аулом казнил его, срубил нахуй голову саблей этому, который ебанул его отца. Вот такая хуйня там раньше шла, блядь. 1900 каких-то годах. Значит, вот в это время нахуй. Во время революции, когда шло раскулачивание, блядь. Поэтому, как бы, нам, честно сказать, нахуй, нам тоже надо вот таким же быть, нахуй. Как кто-то мне сегодня писал, блядь, в комментариях днем, типа, он как коммунист, как что-то нахрен, какую-то хрень писал, блядь, один кто-то мне, блядь, я таки его не понял. Ну, коммунист, не коммунист, нахуй, мы явно уж не коммунисты, нахуй, блядь, нахуй. В 21 веке, блядь, коммунисты, нахуй, мы если ненавидим коммунизм, как мы можем быть коммунистами, нахуй? Нахуй нам вообще коммунисты нужны, блядь, нахуй? Мы просто хотим, блядь, свою независимость, нахуй. Если вот как этот хуй Сарбулак или Сарбулак, блядь, этот Сарманат, блядь, или как вы его звали, блядь? Сука, этот Сарвилат какой-то, блядь, Сервилат, нахуй. Который пиздел, типа, блядь, русня, нахуй, типа, будет везде там, блядь, в регионах, туда, вот эта хуйня, если будет, всех нахуй кончать, блядь. Там пощады не должно быть, нахуй. И если они скажут, блядь, мирно будем, ну, делайте мирно тогда. Собрались, нахуй, и упиздили московское болото, блядь, нахуй. Из всех регионов, чтоб узкие ушли, нахуй. Вот, давайте так. Вот и все. Проблем не будет. Особенно из Башкортостана, блядь. Остальное хуй с ним. Чтоб уебали, нахуй, из Башкортостана. Все узкие, блядь. Куда хотите, нахуй. Вот, 100 тысяч в Америку уехали, и вот пиздуйте в Америку 100 тысяч, нахуй. Хоть миллион упиздите, нахуй, чтобы из Башкортостана мы освободили Башкортостан. Уезжайте куда-нибудь. Куда хотите, уезжайте, нахуй. Хотите без войны? Уезжайте, значит, нахуй.
Вы же депортировали всех наших крымских татар, блядь. Всех депортировали. Всех, кому не лень, вы депортировали. Кому он, Ленин, убивал, блядь. Вот, чтобы вас не убивать, пиздуйте нахуй. Сразу, заранее лучше, блядь. Депортируйтесь сами, блядь. Сами. Уже самопроизвольная депортация. 21 века. Нормально же? Ну тут опять кто-то, блядь, сарказм. Женился, родили сына, взял ипотеку. Пашешь 18 лет на ипотеку. Сына забирают в армию, и он гибнет на войне. И за все это время ты заработал меньше, чем Сечин. За день и меньше, чем стоит сумочка его эскортницы. И твой сын за это погиб. Россия – страна возможностей. Заебись. Да, еще где-то тут вопрос возникал, блядь, у кого-то. Где-то, я не помню, блядь. Этот. Да у всех, мне кажется, этот вопрос возникает. На самом деле, блядь, нахуй. В Германии, блядь, нахуй. Везде, блядь, нахуй. Эти узкожопые живут. В Литве, Латвии. Вроде бы у Габасова, что ли, возникал вопрос такой, когда-то что-то. В Латвии, Литве, блядь, узкожопые живут. И пиздят про Путина, блядь. А чушь тогда вы не едете, нахуй, на самом деле, блядь, в Россию-то, блядь, а? Живите вон в России, отвезите туда сына, нахуй, 18-летнего, нахуй. Меньше не надо. Только 18-летнего отвезите сына своего. И все. Живите там, нахуя вы живете в Германии, в Латвии, блядь. Вот это не могу понять. Сейчас. Томак кетті. Фу, блин. Аж этот. Мощно пошло это. Сули-сули, тамақ кеткен, блядь. Узбек, башкир, татар, ты какой расы? Юрматы, вот, как раз, блядь, сказали, блядь. Так, юрматы, боевой клич Ахтайлак, дерево ветла, птица-самка кречета, тамга, кыпсак, боевой клич Туххаба, дерево вяз, птица беркут, тамга. Что за хрень это? Вот это получилось красиво, однако ошиблась с юрматинской тамгой. Хотя как ошиблась. Тамга хэнак. У юрматы тоже был, правда, у какого-то маленького рода, уже не помню название. Сейчас, секунду. Короче, этот. Давайте я вам что-нибудь врублю, сейчас я приду. Какая-то принцесса. Что за хрень тут? Тушение пожара, что ли, вот этого? Просто этот. Ауыз кебіп нәрсеке. Тоншықтым, блядь. Так. Да не будут же они говорить, что за деньги пошли убивать. Оправдываться надо хоть чем-то. Сами про себя не скажут, что убийцы, мародеры, насильники. Ну, отмазки такие уж, блядь. Ну, я не знаю, блядь. Вот как раз вот Полтава это, блядь.
Не менее 14 по уточненным данным погибших при ударе российской ракеты Х-22 по дому в Полтаве, блядь. Уже это старая советская ракета, имеющая уклонение до 600 метров от цели при таких расстояниях. Ее разрабатывали для поражения больших кораблей, а теперь россияне запускают ее по городам Украины. Да потому что уже запускать нечего, блядь, нахуй. Он уже все, он перебрал все, нахуй. Вот. Заебенил вот такую хуйню, блядь. Он уже перебрал, уже вам... Стрелять вам нечем, блядь, уже ему, блядь, нахуй. Конечно, будет он хуярить все подряд. Уже ничего там у него не осталось, блядь. Порой мне кажется, нахуй, эти войны, нахуй, нужны, чтобы чуть-чуть опустошить, наверное, блядь, склады, блядь. Куда-то же надо этот металлолом, чтобы оно сгинуло куда-то, нахуй. И все, потом будут они сейчас новое что-то создавать, нахуй. Испытали, попроверяли, нахуй это все. Выкинули, сгорело все. Теперь новое будут делать, нахуй. Вот и все. По идее, нахуй, вот эта война, мне кажется, для этого и нужна, нахуй, блядь. Нахуя, потому что, блядь, нахуя там солить эту металлолом, блядь, нахуй, который 100 лет назад уже заржавел, блядь. Так. Так, ладно. Что говорят? России следует перенять опыт некоторых зарубежных стран и начать продавать алкогольную продукцию только в специальных супермаркетах, а не в обычных продуктовых магазинах, как это происходит сейчас. Такое мнение высказал председатель комитета Госдумы по молодежи и политике Артем Метелев. Опомнились, нахуй, блядь. Я в Норвегии видел такое, нахуй. Продается он, блядь, то ли, нахуй, до пятницы, что ли, блядь, в алкомаркете, блядь. Вот там. И потом, то ли уже суббота, воскресенье он не работает. Что такое, блядь, нахуй, короче говоря. Вот до пятницы вроде он работает, потом не работает, что ли, вот такой, блядь, нахуй. Не помню, я как бы больно не ходил туда, нахуй. Вот примерно такой был, блядь. А вот просто в магазине продуктовом ты алкоголь хрен увидишь. Только было только, наверное, потолок там какой-то нулевое пиво, нахуй, и все. Какое-то пиво и все. Больше ничего такого не было. Ну это так, в Норвегии. А они только опомнились, нахуй, блядь. А это было в 15 году, блядь, нахуй. 10 лет тому назад, блядь. Пиздец. Ой, блядь. Опять это, блядь. Есть ли какая-то надежда все-таки? Надежда на исход Ваймарского процесса. Что он говорит, блядь? Есть ли какие-то надежды все-таки на то, что благодаря общественному вот вниманию черт, можно блядь, Руслан Валеев, блядь. смягчить решения судов, которые будут выносить решения по фигурантам Ваймарского дела? Вот на сегодня, в нынешних реалиях. И знаешь, в этом плане я, конечно, больше пессимист, чем оптимист. Несколько дней назад группа родственников именно задержанных по Ваймарскому делу отправилась в Москву с надеждой повлиять как-то на ситуацию. Они там и в приемную Владимира Путина обращения относили, и парламентским фракциям Госдумы относили всякие обращения. И, в общем-то, ну, как бы, на надежде, что будет какая-то амнистия, какое-то помилование, разные такие формулировки. Ну, я, конечно, к сожалению, к своему надежды не питаю особой. Когда у нас будет истина... Это полная хрень. Я вам этот путь уже рассказывал 1000 раз, блядь. Чтобы освободить всех, не только их, тех даже женщин, которые по Хизбут Тахрир подсели, 4. Про них даже не слышно, блядь. Никто даже не вспоминает про них. Не говоря о том, сколько мусульман там сидит. Не то, что вот этих, блядь,
за гору, которые хуйней маялись. А те, которые, блядь, нахуй, мусульмане, которые просто сидят, неизвестно за что, блядь. Им только мы можем помочь, блядь. Мы можем помочь. И, само собой, вот эти куштауские тоже в этот момент, как говорится, могут освободиться. Но для этого надо, блядь, что-то делать, нахуй. Воевать, блядь. Идти на Москву, блядь. Вот что-то такое, блядь. А как вы хотите? Просто так, нахуй, хуякса и все, что ли? На Москву они решили поехать, блядь. Куттаган бар, блядь, нахуй. Москвега барып нәрсәсен, блядь. Путина, блядь, умолять будете, нахуй. Стоять, нахуй. Путин, помоги. Пиздец, блядь. Опять красная хуйня. Красные флаги, великий вождь, Сталин, его соратник Берия и марш физкультурников под бравурную музыку сталинских лет. Нет, это не утренник в сумасшедшем доме. Это так в путинской России отмечает 270-летие Московского государственного университета, блядь. Пиздец, нахуй. 270 лет Московского университета, блядь, в красном, нахуй, репертуаре, блядь. Блядь, между қызылны көрсем, шунды, блядь, этот ошуым келе тұрған болып қалған, блядь. Қызылны не могу видеть, нахуй. Как красный что-то увижу вот где-нибудь, да, сразу вспоминаю, нахуй, вот это коммунизм, блядь, нахуй. Путинизм, коммунизм, блядь. Вот это красное. Сука, ёб твою мать, я не знаю, блядь. Как бык на красное, блядь, да? Прет. Рестораны в Дагестане стали штрафовать гостей за стрельбу. Причем пострелять на улице обойдется на 20 тысяч рублей дешевле. Смешно, блядь, нахуй. Заняться тоже, делать нечего людям, блядь. Так. Штраф за незнание русского. Охуеть, нахуй. Ох, блядь. Ох, блядь. Штраф, нахуй. Дожили, блядь. Минпросвещение подготовил проект, по которому хотят наказывать мигрантов, чьи дети не сдали тест по русскому языку и не поступили в школу. По итогам проверки родители или законных представителей будут привлекать к административной ответственности и назначать штраф. Ох, блядь, мигранты, учите узкий язык. А то пизда вам, блядь. Охуеть, нахуй. А тут думаю, нахуй. В Норвегии, блядь, чеченец живет 20 лет, нахуй, не знает норвежского языка, блядь. А тут думаю, что-то, чушь, блядь, его, наверное, на штрафах, блядь, убили, наверное, уже давно, блядь. Я просто херю, блядь. Это идиотизм полный, блядь. У нас есть искусство, чтобы не умереть от правды. Фридрих Ницше. Видео Энвер Шерфиддинов играет мелодию крымско-татарского танца «Там-там». Шерфиддинов виртуозно играл на 18 различных музыкальных инструментах, но наиболее известен своей скрипичной музыкой. Энвера Рифатовича называли крымско-татарским Паганини и душой народа за его огромный вклад в крымско-татарскую музыку и культуру. Ну, давайте послушаем. На скрипке. Кайтарма ихняя знаменитая, кайтарма. О, мы на свадьбах, помню, скакали, прыгали в детстве, когда пели крымско-татарскую песню.
Ну, наверное, умеете, но я больно такой не любитель, честно говоря, в этого, как сказать, какой-то театральной музыки, вот это театр вообще ненавижу нахрен, честно говоря, блядь. Что-то не мое это, блядь. Какое-то старинное, нахуй, бабайское какое-то, нахуй, такой, блядь. Вот такие все люди в перчатках такие, блядь, нахуй, все такие ути-пути, нахуй. Что-то не прет меня на это, блядь. Ути-пути не прет на меня, блядь. Так. В 1991 году Россия допустила одну огромную ошибку. Нужно было обязательно провести показательный процесс над коммунизмом, осудить советских преступников и навсегда запретить занимать государственные должности бывшим членам КПСС. Ну, никакого Путина и путинизма, и никакого Путина и путинизма попросту не было бы. Ну, коммунисты, сдавайтесь, жизнь гарантируем. Нихуя себе. Вот такие лозунги были, блядь. Коммунисты, сдавайтесь, жизнь гарантируем, блядь. О, занатащим, блядь. Вот с таким лозунгом нахуй надо сейчас выходить. Узкожопые сдавайтесь нахуй, жизнь гарантируем, завезем вас нахуй. Торфяники нахуй, московские, блядь, болота нахуй. Гарантируем нахуй. Я с удовольствием нахуй приму в этом участие, блядь. Вот если вы вот выйдете, как говорится, под этими лозунгами, узкожопые сдавайтесь, гарантируем нахуй. Все. Если вы согласитесь нахуй, все, мы вас честно, блядь, не убивая, не мучая, просто красиво выпроводим нахуй, блядь, нахуй в вагонах нахуй, как вы крымских татар отвозили, чеченцев, черкесов отвозили в Казахстан, Узбекистан. Ну, также мы тоже вас в вагонах в Уфадан, Казаннан отправим в вагонах, проблем нет нахуй. На любом проходящем вагоне нахуй отправим вас, на любом, блядь. На любом, блядь. Хоть с углем, нахуй, хоть без угля, нахуй. Хоть нефтяном вагоне, нахуй. Похуй отправим. Главное, выезжайте, нахуй. И все стрелки, нахуй, чтобы на Москву только метали, нахуй. Чтобы все стрелочники, блядь, только на Москву дорогу, блядь. Никуда, ни туда, ни сюда, ни в Европу, а только в Москву. Так, чё? Электрокары Тесла теперь сами добираются от места сборки до погрузки. Ну и похуй, блядь. Так, как теперь, блядь, после того, как этот Илон Маск, нахуй, махнул, нахуй, рукой вот так, блядь, уж после этого ни Тесла, ни Хуесла уже неинтересно мне стало, блядь. Нихуя не я с ним, как бы, не в ахуе от него, блядь. Нацист ебаный со своими, нахуй, машинами, блядь. Тварь ебаная. Вот, Гончаренко конкретно ебет всех, блядь. Вот этот Гончаренко порой мне нравится, блядь. Иногда, какими-то моментами. Ну-ка, что он говорит? Алексей Гончаренко самая лучшая инвестиция в мире убить Путина. О, вообще тема, надо послушать, блядь. Вообще тема. I can tell you, to kill Putin means minus 30 euros per person in bills for electricity for each German. Very important. To kill Putin, it's minus 100 euros for each month for each Hungarian on fuel for their car. Very important. To kill Putin, it means minus 1 euro in price of croissant in France. I think it's very important. This is a very important concrete thing, and by this we need to show people why we need to do this. That this is not just, you know, our... Во, если кто с Гончаренко, короче, знаком, давайте я с ним стрим сделаю. Я с ним согласен, блядь. Я с ним согласен. Вот четко давайте стрим с Гончаренко, блядь. Объявляем. Давайте найдем с ним связь. Кто тут? Ника? Популист? Гончаренко популист? Давай мы с ним этот стрим сделаем, блин. Поговорим, на как уничтожить Путина, блядь. Что-то Алексей Гончаренко самая лучшая инвестиция в мире – убить Путина. Парламентарий считает, что в коммуникационном плане стоит попытаться отойти от высокопарных тем и перейти к тем, которые все понимают. Так, например, за последние 2 года в Германии коммуналка в среднем поднялась на 30 евро. Поэтому в ПАСЕ он объяснил экономическую выгоду от устранения террориста номер 1. Минус 30% за электричество ежемесячно для каждого немца, минус 100 ежемесячно на горючем для венгра, минус 1 евро, блядь, там 100 евро, ёпта, не процент, на каждый карусан во Франции. То есть смерть
российского диктатора не только выгодна украинцам, она выгодна и каждому немцу, французу, венгру, поляку, болгарину. Это позитивно скажет на их кошельках. Да, сделать. А как сделать? Ну, Ника, ты как-то свяжи. Я написал, этим я хотел тоже сделать. С Цымбалюком, блядь, он нихуя не отвечает. Они вообще не отвечают, блядь. Никто не отвечает нахрен. Как к ним связаться, блядь? Если есть возможность, маякни, короче, что вот такой вот один долбоеб хочет с ним поговорить, скажи. Этот, вот с ним можно было бы сделать, блядь, вот поговорить, блядь, от и до, блядь. Час-два, это вот так. Не час, как они делают, час, два, три, блядь, нахуй могу дискуссировать, проблем нет. Побольше кидайте мне вопросов, я буду пиздеть с ними, блядь. Вот так, в 12 ночи начнем, нахуй, до утра будем хуяриться. Блядь, все, мозг вынесем всем. Ну, это как всегда уж. Бля, вот этот сраный краснодеревщик до сих пор здесь, что ли, сука? Иди спать, уебок. Короче говоря, надо попиздеть с Гончаренко, блядь. Вот этот, интересно. А, вот здесь как раз-таки он правильно еще высказал, прям мои мысли он, блядь, говорит, блядь. Вот смотрите, только чуть-чуть под другим флаконом он это объясняет. Я, если бы смог бы связаться вот с Макроном, допустим, даже, да, вот с Макроном, да, не то, что 1 евро там у него будет краусан минус 1 евро, нихуя. Я сегодня же как раз об этом высказывал вам, блядь, нахуй. Прямые, нахуй, блядь, бизнес-проекта, нахуй, с Францией, блядь. Башкортостан сразу, блядь, будет заключать бизнес-проекты с Францией, блядь, нахуй. В каком понимании, блядь? В том же, нахуй, понимании, нахуй, газа, в том же понимании, нахуй, блядь, нефти и всего остального, блядь, нахуй. Это раз. Как я сегодня говорил днем, насчет меда, блядь, нахуй. Башкирский мед можно сюда загонять, нахуй, тоннами, блядь, нахуй. Бортевой мед и так далее, блядь. Это тоже проблем нету. Это так я уж говорю, поверхностно. А самое интересное, блядь, самое интересное. Если мы вот эту территорию, которую, как я и говорю, забираем из границ Казахстана до моря, короче, да, это все вот так срезаем полностью, нахуй. Все. Любой газ, нахуй, блядь. Любая хуйня, блядь. Китайские... А, вот это я же забыл рассказывать. Сейчас расскажем это. Все вагоны, хуёны, нахуй, будут переходить через нас, блядь, нахуй. Все через нас будет идти, нахуй. Через Башкортостан с Татарстаном, блядь. Никто, нахуй, пернуть не сможет там, нахуй, блядь, без нас, блядь. Вот наша задача, блядь. И после этого не то, что там, как он говорит, блядь, Франция, краусаны, венгры, блядь, горючие, нахуй. И электричество немцы, блядь. Легко. Легко, блядь. Они просто сами ебанутые люди, блядь. Европейцам, я же говорю, блядь, им не доходит. Они... Я в других эфирах говорил об этом еще. Всегда говорю. Они не хитровыебанные. Они не хитровыебанные. Они не знают, что такое хитровыебанность. У них нет такого хитровыебанности. А они, может, в своем кругу хитровыебанные, но кто из пидорасии на нас, их не хитровыебанность, как, я не знаю, нахуй. Наша первоклашка, наверное, их выебет лучше, блядь. Понимаете? Вот так, блядь. Наша хитровыебанность и у украинцев, и Азии, и всех, блядь, всех, кто из СССР, нас никто не переебет, нахуй. Мы всех переебем, нахуй, на земле всех переебем, блядь. Нас никто не переебет. Вот насчет этого хитровыебанность нам дано уже, дано оно свыше. Вот так, блядь. Поэтому, как бы, их не вот это, ну, так скажем, блядь, и поляки, и немцы, это хуйня. Хуйня перед нами, нахуй. Вот, они нас не наебут никогда, блядь. Они просто не могут понять, что они сейчас себя ебут. Вот я так считаю, блядь, нахуй. Потому что реально, вот Гончаренко правильно говорит, прям, я же говорю, мои мысли, блядь.
что им со всех сторон будет плюс, блядь. Лучше же, блядь, нахуй, я всегда говорил, блядь, с одним договариваться, вот, допустим, не в большой пидорасии договариваться, а вот маленькой Уфой, маленьким Казанью, Грозным, Дагестаном, маленькими договариваться же, блядь, нахуй. По одному договариваться. Пусть будет, нахуй, папочек больше, блядь, чем одна папка, нахуй, проблемная, блядь, нахуй, путинская. Лучше пусть дохуя папок, зато у тебя же тоже дохуя, сука, блядь, посланцев-засланцев, нахуй. Которые по Дагестану будут, другие там по Узбекистану, другие там еще где-то. Вот. Вот, нахуй. Я не знаю, мысли его правильные, я думаю. Гончаренко, как бы, хоть и он, я не знаю, врет, не врет, похуй, блядь, вроде бы тупит, нахуй, на правильном течении, так скажем. Главное, тупит правильно. Мы прошаренные. Во, точно, прошаренность, блядь, нахуй. Прошаренное слово, блядь, точно, хитро выебанность. Прошаренные, точно, блядь, нахуй. Мы прошаренные, вот именно, нахуй, чем европейцы. Это точно, блядь. Точно, это правильно. Так. Опять вот здесь что происходит, блядь. Что это за поэт, который не сидел в тюрьме? История 61-летнего фигуранта баймакского дела Ахмета Якупова. Уже пролетело больше месяца, как отец из СИЗО. Каждый раз передаем письма через адвоката, а он нам передает ответы. Отец держится и передает всем огромный привет. И слова благодарности пишет, что тяжело без интернета и общения. Скучает по внуку и внучке, переживает за своих кошек и собак. В камере не хватает свежего воздуха, и он открывает окно. Каждый день к нему прилетает голубь, которого он подкармливает. Выходит на прогулку, пишет, что пахнет весной и стало теплее. 61-летний активист из Ишимбайского района Башкортостана, защитник устава Ахмед Якупов, один из самых возрастных фигурантов баймакского дела. По версии следствия, он один из организаторов массовых беспорядков 17 января 2024 года. Рассказывает историю Якупова, и активного общественника и самодеятельного артиста. Ну да. Блять. Как его увеличить фото? Сейчас я зайду. Покажу вам тоже. Вот возле куста он стоит. Прям этот, на одного чувака похож там. Главное, блядь, у него одежда Газпром, блядь, вот эта одежда, блядь. Херею, блядь. Нацепят все, блядь, Газпром, блядь. Так, ну, чё по... Пиздец. 61 год, блядь. Это жопа. Массовые увольнения рабочих по причине невыплаты заработной платы. А зачем финансировать работяг, когда весь бюджет нужен для проституток Сечина и движухи для скучающего кремлевского маразматика? Челябинск опять нахуй. Строительство трассы М12 в Башкортостане и Свердловской области оказалось под угрозой из-за задержки зарплаты. Блять, они же в прошлом году пиздели об этом. До сих пор нахуй зарплату не дали. Прикиньте, блять, нахуй. Это сколько трасс, блять, там они строят, блять, нахуй. Помните, блять, нахуй? Это сейчас М12, блять. А до этого, нахуй, было, блять, М5, блять. На М5, нахуй, который, блять, хуй знает, что она делала, блять. Из Башкортостана, куда она ехала, блять. Ну, в сторону Москвы М5, блять. Вот где-то там тоже, блять, невыплаты были, блять. Такая же хуйня, блядь. Ну, М5 идет еще и туда же, блядь, нахуй. Челябинск тоже идет. Так же, блядь. Че? В России появится свой Дубай. Че за Дубай, нахуй? Че за дерьмо? К 2031 году у берегов Сочи появится первый насыпной остров за 1 триллион рублей. На нем будут размещаться апартаменты, гостиницы, спортивные и культурные площадки. Конечно, все насущные вопросы в стране
уже успешно решены. Пора в элитном отдыхе подумать. А то народу денег девать некуда. Ну да, как из того момента, блядь, который я вам говорил. Цирк, нахуй, на Вернадском, блядь, нахуй. Понимаешь ли? Тот старый цирк их не устраивает. Надо построить какой-то, сука, выебонский такой цирк, блядь. Нахуя он нужен, блядь? Помните, я вам летом снимал в прошлом году? Или осенью вот сюда приехал цирк. Просто расклали цирк, блядь, нахуй. На колесиках, блядь, у них вагончики на колесиках там живут. Все. Приехал, уехал, нахуй. Нет, им надо, нахуй, что-то, блядь, грандиозное. Собянину надо просрать деньги какие-то, нахуй, вытащить. Понимаешь, наверное, потратил он, блядь. Надо же вытащить еще, блядь, с бюджета. Бабло куда-то засрать, блядь. Хуею, блядь. Мне кажется, им надо предложить, знаете что? Пусть они себе начнут строить уже эти, нахуй, гробницы, блядь. Все эти пидоры, которые там сейчас, пусть себе строят гробницы, нахуй. Куда-нибудь вниз, нахуй, блядь. 1,5 километра, нахуй, вниз, нахуй. Пусть гробницу себе строят, нахуй. Мы как раз приедем, нахуй, и закопаем их туда, блядь. Пусть, как говорится, строят это. На него пусть тратят деньги, нахуй. На гробницы, блядь. Хуй с ним, не жалко, блядь. Пусть тратят, нахуй. Не жалко, блядь. Пусть делают гробницы, мы их, нахуй, зальем вазелином, там, я не знаю, чем-нибудь, нахуй, сука, чем это, глицерином, нахуй, зальем, нахуй, и будут они там, тутанхамоны ебаные, нахуй, узкожопые, пусть живут, нахуй, потом предки какие-нибудь, нахуй, ихние в торфяниках найдут их, блядь, и будут гадать, нахуй, что за пидор этот Путин был, блядь, вот так будут, а мы ему оставим, Путин пидор, нахуй, блядь. Президент Пидорасии. Последний. Я работаю педагогом-организатором в Карабашской общеобразовательной школе номер 1, а также по совместительству школьным видеоблогом. Передадим большой привет. Господин Никто. Таланкин снимал в его городе Карабаш, где работал педагогом-организатором. Потому что мне показалось важным запечатлеть то, что происходит в российских школах, и о том, как пропаганда... Да хуй, блядь, что-то снимал в школах, блядь. Было очень страшно заниматься этим делом, было очень страшно снимать этот фильм. Этот, наоборот, вытащил все оттуда. После премьеры The-блогеры начали травить учителя в соцсетях. Говорят, что я подонок, так они не смотрели фильм, сказал Таланкин в интервью Медиазоне. Отличное видео для тех, кто РФ, кто сидит на жопе ровно, сам и уверяет остальных, что ничего нельзя поделать. Это типа намекает то, что внутри что можно сделать или нет, нахуй, что вынести или не вынести. Ну, об этом, нахуй, уж и речи нету. Если вам не рискованно что-то вот такое вынести, нахуй, ну, конечно, выносите, нахуй. Вон же, блядь, это же постоянно выносят Евгения Осечкина, нахуй, из, блядь, ФСИНа, блядь, выносят же, блядь. Столько материала мы узнаем. Я давно к нему не захожу, не слушаю даже его, потому что у него по жизни про тюремную хуйню, блядь, это несет он. Пару раз я в прошлом году слушал его, что-то меня настопиздило это его слушать, потому что депрессия, блядь, от этого, блядь, нахуй, что там в тюрьме что делали, били, хуярили, блядь, его видео, вот это невозможно, блядь, пиздец там. Эти швабры, нахуй, перчатки рвутся, из жопы падают, пиздец, короче, там, без вазелина, притом, блядь, это дурдом, блядь. Ну тут то же самое, нахуй, блядь. В каждом регионе это, нахуй, вы, если выносить Башкортостанан, Татарстанан, вынести это, ой, блядь, нахрена, по идее, блядь, с одной стороны, нахрена выносить-то, блядь, чё мы там не знаем, блядь.
Так, Сагат Дуртпол, да. Вот этот момент, что-то я не понял, блядь. Вот этот чувака, знаете, лысенького. Зачем он, блядь, топит, я не понял, конечно. Давайте чуть-чуть послушаем, но о чем он пишет, блядь. Кто такой, вот это не могу понять. Как нацисты расползлись по всей России при поддержке Кремля, но с фашизмом Россия борется в Украине. Появившись несколько лет назад, русская община не только разжигает ненависть и вражду в отношении иностранцев и представителей народов России, но и не демонстрирует полную лояльность властям, поддерживает войну, а также активно сотрудничает с силовиками. Давайте, что-то я его... Я переехал в Москву из моего родного Башкортостана летом 2004 года. Приехал поступать в МГУ и до сих пор помню главный страх моих близких, что на меня нападут. Нихуя он из Башкортостана, вот этот чувак, оказывается. Как стемнеет, на улицу я не выходил. Узнала бы она про мои первые годы в Москве. Но кроме шуток, беспокойство моих близких теперь, спустя годы, мне очень хорошо понятно. Во мне намешано много кровей. Чистокровным русским назвать меня довольно сложно. И я вполне мог навлечь на себя беду просто одной своей нетипично славянской внешностью, с моим кавказским носом. А те годы в России были кровавыми. Это было время, когда ультраправые по всей стране проводили русские марши, устраивали массовые драки, избивали в метро людей других национальностей. Они громили общежития мигрантов и убивали людей. Даже детей не жалели. Например, в 2004 году, когда я приехал в столицу, неонацисты в Петербурге убили 8-летнюю девочку Хуршиду Султонову. Их дикие живодерские методы даже на полицию наводили отрыв. Например, вот он в 2004 приехал, а я в 2007 приехал в Москву, блядь. Отпилили гражданину Таджикистана голову и отправили в фото правозащитников. В 10-х годах силовики в России практически полностью разгромили националистические группировки, которые, впрочем, сами же и вырастили. Кто-то уехал в тюрьму на долгий срок, кто-то на тот свет, ну а многие ушли в подполье. Казалось, что с этой историей почти покончено. Но война в Украине все изменила. Альтрайты старой школы, то есть те, кто знались еще с Тесаком Марцинкевичем или Демушкиным, внезапно обнаружились воюющими на стороне Украины. А вот в России образовался зияющий вакуум на месте того общественного явления, которое называли русским национализмом. Ну, если не считать пару десятков старичков, собирающихся под имперскими стягами 4 ноября. Но природа, как мы знаем, не терпит пустоты. Тем более пустоты не терпит природа российского политического пространства. И националисты снова появились. И просто любо-дорого какие националисты. Особенно если смотреть на это явление из окон администрации президента России. Ну, взять хотя бы ту же самую русскую общину. А это сегодня самая крупная националистическая организация в стране. Участники этой организации делают много разных дел. Они и защищают добропорядочных граждан от агрессивных мигрантов, и охотно сотрудничают с чиновниками и силовиками, и даже ходят с ними в рейды и выступают в школах на уроках мужества. Государство не просто заигрывает с альтрайтами, оно реально вскармливает их для собственных нужд. Но не сыграет ли все это злую шутку с самой властью? Насчет узкой общины. Мне кажется, блядь, это узкая община вообще, вот эта, которая, блядь, ходит, давит, блядь. Вот мне вот кажется уже в последнее время, нахуй, что, блядь, нахуй, это менты, блядь. Это менты, нахуй. А это я вам прикол скину. Такой расскажу. Короче, 2015 год. Норвегия. В Норвегии дохуя нахуй людей, которые, блядь, называется это как бы из народа. Ну, в СССР тоже это такое было, блядь. Не помню, какое слово это. Типа, блядь, нахуй. Содействие ментам, блядь, нахуй. Какие-то помогаторы, короче, да, так скажем, давайте так. И в Норвегии такая хуйня тоже есть, оказывается. И вот этот помогаторы, нахуй. Шпионы, так скажем, блядь, нахуй. Ну, даже не шпионы, это помощники, гражданские помощники ментов, блядь. Может, они и как бы как-то, блядь, обучились, блядь, нахуй. Или их, блядь, так используют, я не знаю. Короче говоря, суть, что они делают, нахуй, все вот это уличную работу для ментов.
Вот примерно вот такая хуйня, блядь. Коммуна. Хз, блядь, коммуна, не коммуна. Ну, короче говоря, было дело так. Следили за нашей комнатой. Ну, я не при делах. А вот сосед мой был при делах. Так скажем, барыга. И вот его следили, наверное, дохуя, до меня. И как я приходил, точнее, он приходил, он всегда мне говорил, типа, надо закрывать шторы. И он задергивал шторы постоянно, блядь. А я говорю, нахуя? Кто нас нахуй увидит, блядь? Он говорил, блядь, ну, увидит, нахуй. А оказывается, нахуй, напротив меня, нахуй, заправка, блядь. А в заправке сидел в машине чувак, который в бинокль пас, блядь. Когда он придет, пришел, не пришел, в эту хуйню, нахуй. Кто ходит, кто не ходит. И он, само собой, знал нашу комнату, нахуй. И в итоге, короче говоря, я понял, что, блядь, нахуй, идут за ним, нахуй. И гоп-стоп один день, реально. Пришел шмон в нашу комнату, блядь. Обшмонали, нахуй. Собака Рекс, блядь, нахуй, вот это, немецкая, нахуй. Везде пролазили, искали что-то. Нихуя ничего не нашли. Заебали меня. Где он, где он? Я говорю, ебу, где он, нахуй. И в итоге, короче говоря, все равно его взяли, скрутили и увезли на 2 года. Потом он судился, нахуй. Через 8 месяцев вышел. И самое интересное, нахуй. А вот таким людям Норвегия дает позитив. Вышел, блядь, норвежским гражданином, нахуй. Из обезьянника. Вот такая хуйня. Суть в чем? Суть в том, что, блядь, нахуй, это узкая община из той же категории, нахуй. Это менты. Это менты, которые, нахуй, так скажем, работают под прикрытием, нахуй, можно сказать, блядь, нахуй. Ну, короче говоря, они гражданские менты, блядь. Они в этом флаконе, нахуй. Поэтому они ходят так, блядь. Это узкая община. Это те, так скажем, не вштатные, нахуй, так скажем, ФСБшники. Или там Росгвардия, нахуй. Не штатные, которые, блядь, нахуй, под любым, нахуй, предлогом хуяк скажут, вылазьте, нахуй. Они начинают выходить. Вот и все. Поэтому они все такие, нахуй, накачанные. Разные, короче, там, да, и старые, и такие худые, и, ну, по крайней мере, этот, так скажем, блядь, разные возраста, блядь, нахуй. А потому что, нахуй, они разное время собирались. Разное время, кто согласен, блядь, быть вот такой хуйней, блядь, так скажем, незваными гостями, ментами, нахуй. Так скажем, блядь. Не в очереди, так скажем, блядь. И все. Вот это, вот мне так кажется, блядь, нахуй. Это реально менты, потому что у них, вот если мы смотрим вот всякие видосы, это смотрим, у них повадки все, блядь, как ментовские, понимаете, блядь. Все, они действия делают ментовские, блядь, нахуй. Все, вот со стороны, если посмотришь, это мент, блядь. Просто он не работает в ментовке, он не ходит, он просто вот по таким делам ходит. И всяко они не работают, нахуй. Они получают зарплату каждый год, каждый месяц, блядь, постоянно. И все. Не работают они, нахуй, такие. И все. Они, потому что, вот как в Норвегии, я говорил, нештатные менты, блядь, нахуй. Но менты. Но ты никогда не поймешь, что он мент, блядь. Вот и все. Работают по вызову. Дружинники. Да, вот, народная дружина. Вот, примерно вот такая хрень, но только, ну, так скажем, в русском флаконе, в русском образе. А вот в Норвегии оно как бы более серьезная вещь, блядь. Это человек, который реально может тебя, скажем, донести твое дело, и все, тебя за жопу возьмут. Вот и все. Как бы ходят, собирают доказательства под тебя, нахуй. А тут в Русне более нагло делают уже, да? Они пиздить могут, наехать могут, там, как у узбека, нахуй. Фрукты раздали, если помните, блядь. Всем, блядь. В Уфе или где это было, блядь.
всем в Екатеринбурге. Фрукты раздали, нахуй. Сказали, гастарбайтер, нахуй. Его взяли. Фрукты отдали. Ну, такая хуйня, блядь. Ай, бля. Западные автопроизводители сбежали из России, не выдержав конкуренции с АвтоВАЗом. Прикол, что ли? Вот откуда корни русской общины. Напоминание лаптям, кто начал скакать. Вот. Кто не прыгает, тот чурка. Эй! Кто не прыгает, тот чурка, говорит, блядь. Вот такая хрень, блядь, нахуй. Это когда самое интересное, блин, сегодня мечеть, завтра джихад. Сегодня мечеть, завтра джихад, блядь. Получается, вычеркнута эмблема мечети и на плакате, видите? И сегодня, говорит, мечеть, завтра джихад. Вот это все опять в Москве происходит. Уж этажки. На каком-то собрании, так скажем. Бывшая жена и участника СВО из Уфы обвинила его в избиении. Нихуя там гематома, нахуй. Как, блядь, этот, блядь. Татуировка, нахуй. Пиздец, блядь. От след динозавра, нахуй. Бывшая жена участника СВО из Уфы обвинила его в избиении. Он бил ее на протяжении 2 часов, насиловал, тушил тело сигарета, а ее близким сказал, то, что с ней происходит, это ее выбор. То, что с ней происходит, это ее выбор. 31 декабря Азамат Б. приехал в Уфу отпуск, а на следующий день избил свою бывшую жену Динию, сообщает база. Поразительно, что, блядь, имена, блядь, наши. Поразительно, нахуй. Женщина забрала ребенка и переехала в кризисный центр. Через несколько дней Азамат прислал ей видео с издевательствами над собакой. Пока Диния находилась в центре, она обращалась в полицию и следком, но, по словам женщины, ведомства ей не помогли, а сотрудники лишь перекладывали ответственность друг на друга. На днях Диния услышала, что Азамат мог уехать. 24 января она решила проверить квартиру и увидела, что ошиблась. Азамат был внутри. По словам женщины, он сразу принялся ее избивать, бил руками, ногами, тушил о спину сигареты, насиловал, снимая это на видео. Как рассказывает Диния, когда полицейские приехали, Азамат отказался открывать им дверь и кричал, что убьет ее. Спастись женщине удалось благодаря запасным ключам, что были у соседей. Избитая Диния попала в больницу, Азамат же продолжает преследовать женщину, рассылает ей кадры с изнасилованием с разных аккаунтов, а близким Динии на вопрос, зачем ее избил, отвечает, что это ее выбор. Вот и все. Это еще только начало, блядь. Это же еще не конец, нахуй, путинскому, нахуй, режиму и войне, блядь, нахуй. А оттуда приедет вот такая басота. И дохуя приедет, нахуй. Что там, блядь, опять нахуй что-то прилетело, блядь. Сука, кому-то хуёво стало, блядь. Скорая помощь, блядь. Амбуланция или что-то такое. А, вот это меня убило, блядь, еще. Видео тут. 28 января 1940 года
был расстрелян один из основателей Республики Татарстан, идеолог создания Татаро-Башкирской Республики, татарский политический деятель башкирского происхождения, блять, Мирсаид Султан Галиев, являясь видным членом РСДРП, будучи татарским политическим деятелем, но оставаясь башкиром, в душе он старался помогать башкирскому национальному движению. Так, при переходе башкирских войск на сторону Красной Армии 10 июля 1919 подписал приказ номер 10 о недопустимости агитации против Башкирской Республики и репрессий в отношении башкирского народа. Комментарий. России верить нельзя, кто поверит, тех расстреляют. Само собой. Вот этим, блядь, комментарием я согласен. И чё тут нахуй? Специально обращались в архив Саратовский. По нашему запросу выдали нам 200 учетов. Этот хуй Миниханов. Это оригиналы документов. Если надо, обратите внимание, могу обратить. Значит, он написан он татарин, а родители у него башкиры. Ну, как бы это... Татарин, да? Да. Чё за хуйня? Родители башкиры, а сам татарин, да, говорит, блядь? Это хрень какая-то, блядь, нахуй. Может, она сказала родители из Башкирии, а сам татарин, да? Хрень. Татарский политический деятель башкирского происхождения Мирсаид Султан Галиев. И вот этот момент тоже меня вот выбешивает нахуй. Манамин Башкирстандан, татар, башкирт, узбек. И чё, я из башкирского происхождения, что ли, буду называться, блядь? Вот я не могу понять, блядь, нахуй. Происхождение, блядь, нахуй. Что за нахуй выражение происхождение, нахуй, блядь? Мин Башкирстандан, допустим. Мин Узбекистандан. Не происхождение же это, нахуй. Это так, я не могу понять, вот такие порой, нахуй, перевод, и, сука, на русский, он реально вот искажается, блядь, нахуй. Как это может быть? Человек, Мирсаид Султан Галиев, происхождение и башкирского, из башкирского, но сам татарин, блядь, нахуй. Ну, шуны это был мемene, Башкирстан татара. Салават Фатхидинов на Жиранда. Башкирстан татара деп жерлыбет, блядь. Башкирстан татара. И это тоже, я считаю, блядь, какое-то разделение, блядь, нахуй. Как будто бы, нахуй, татар, как бы, там как будто бы, ну, не своей тарелки, и типа, почему-то он Башкирстан татара, блядь. Что я нихуя не могу понять, нахуй. Ну, у этого человека все. Вот у моих родителей, допустим, у моей мамы, допустим, у моих бабушек, блядь, дедушек, у них не было другой родины, нахуй. Да, у меня, ладно, Узбекистан был, блядь. У них вообще нету, блядь. И как можно назвать Башкирстан татара, блядь? Башкирстан кешесі дырга керек хотя бы, блядь, нахуй. Что за выражение, нахуй, блядь? Представьте, американцам такое вы скажете. Скажут, нахуй, что за хуйня, блядь? Или французам, блядь. Или норвежцам, блядь, нахуй. Скажите к норвежцам, англичанин норвежский. Как-то не то звучит, нахуй, блядь. Вот у нас самих, блядь, вот этот ебанизм еще внутри, понимаете? Вот у нас распределение. Вот этого мне вообще выбешивает, нахуй. Как Узбекистан татара. Узбекистан Крым татара. Казахстан татарлары. Хуею, блядь, нахуй. Понимаете? Вот у нас где идет, нахуй, корень, блядь, зла, блядь. Мы сами делим еще, блядь, тут, нахуй. Понимаете? Как в тот день, блядь, еще мы до этого дойдем. Не знаю, сегодня не дойдем, может, не знаю, хуй его. Надо переходить мне на телеграм к себе. Как раз, блядь, про Турцию, блядь. Я хотел про Турцию еще рассказать, блядь. Там история, нахуй. Что в Турции, блядь, нахуй. Сбурод, блядь, нахуй, собраны и назвали себя турками, нахуй. Они даже сами не знают, кто они, сука, нахуй. С кем они перееблись, нахуй. Назвали себя турками, нахуй. Французы назвали себя французами. Итальянцы назвали себя итальянцами, нахуй. На самом деле итальянцы, они вообще не итальянцы, нахуй. Просто назвали себя итальянцами, нахуй. Испанцы то же самое, блядь. Андалусия, блядь, нахуй. Это вообще там мусульмане одни. Вот.
А если на то пойдет, нахуй, Маракеши вот эти, Марокко. Марокко, блядь, нахуй. Там вообще викинги, блядь. Одна из них берберы, блядь, это викинги, нахуй, которые приперлись из Норвегии, нахуй. Но они почему-то, блядь, арабы. Вот. А у нас, блядь, понимаешь ли, нахуй, Башкорстан татары. Фу, пиздец, нахуй, да? Татарстан башкорта. Да пиздец, нахуй, блядь. Вот что-то вообще у меня даже в голове не складывается. Сибир татарлары. Сибир башкортлары. Давайте вот этой хуйней мы не будем страдать, блядь. Я так считаю, блядь, нахуй. Это какой-то странность, блядь, нахуй. Украинцы из Башкортостана. Украинцы из Башкортостана. У меня не вкладывается вообще в голове, нахуй. Вот у меня, блядь, у меня аулда, у меня на районе, так скажем, блядь, нахуй. Тамошние украинцы были, по жизни украинцы оттуда, блядь, были. Пожизненные. Аульские украинцы. И у меня никогда не было у меня мысли, блядь, вообще не складывалось, что украинцы из Башкортостана. Блядь, мы не могли так думать, блядь, понимаете? Это, вот это выражение неправильное, блядь. Пиздец неправильное, нахуй. Украинцы из Башкортостана. Как это можно, нахуй, понимать, блядь? Кто ты по нации? Украинец. А, из Башкортостана. Понимаете, как не то, нахуй, складывание, блядь, вот этого всего, блядь. Особенно это татар, блядь, башкортка, это не звучит вообще. Я так считаю, блядь. Я не знаю, блядь, это как-то... Особенно вот это, блядь, высказывание, блядь, башкирского происхождения Мирсаид Султангалиев. Хотя бы сказали бы родом из Башкортостана. Родом. Это уже, блядь, как-то вот, ну, как-то не обидно, да, блядь, нахуй, тебя, как бы, ты выталкиваешь этого человека, нахуй. Происхождение, понимаешь, у него башкирское, но сам татарин, блядь, почему-то, нахуй. Не башкир, блядь. Хуево, блядь, я не знаю, блядь. Все тупизм пиздецовский, блядь. Шунарга мен бір ай бұрын надо, блядь, Норвегии, нахуй. Оказывается, с одной стороны, нахуй, в Норвегии, самое интересное, нахуй, понял, что, блядь, все знают норвежский язык, блядь. Но там ты точно, ты не можешь там, даже вот здесь, во Франции, блядь, ты не можешь сказать им, что он не француз, блядь. У них нет такого, блядь. Это вот этот нацизм реально, оказывается, только в пидорасии. Мы сразу привыкли узнавать нацию. Мы сами вот даже... Оно во мне даже есть, блядь. Мы привыкли узнавать нацию. На Кавказе то же самое. Чеченец, пока твою нацию не узнает, он не успокоится. У него вот эта заточка, это уже все, блядь. Потом только начинает общаться с тобой. У дагестанцев почти то же самое. Пока он не узнает твою нацию, он не будет общаться. Эта болезнь, мне кажется, мне тоже вошла она. В Москве, блядь. В Москве эта болезнь вошла, потому что в Москве, пока ты не узнаешь нацию, ты как бы не общаешься, нахуй. Сперва в нацию, нахуй, потом начинаешь общаться, блядь. Вот такая хуйня, блядь. А здесь не такая культура. Мне как мне объясняли, и как я понял уже. Здесь, не дай бог, ты нацию узнаешь, спросишь, блядь. Пиздец, нахуй. Статья, блядь. Почти что. Как ты можешь сказать французу, какая твоя нация? Он скажет, ебанутый, я француз, блядь. Как ты у него спросишь, блядь? Ай, бля, я не знаю, блядь. Ну, странно, блядь, конечно. Так. Вот это тоже меня убило, блядь. Легендарному прогнозу про покупку доллара по 35 это потеря денег ровно 11 лет. Это какая-то овца какая-то сбербанковская спрашивает. Юлия Цепляева, директор Центра макроэкономических исследований Сбербанка. Мне очень жалко людей, которые покупают доллар по 35 рублей. Они просто потеряют свои деньги в 2014 году, блядь.
Я ебанутый нахуй. Как раз в 15 году я уехал нахуй. И я охуел, когда в 15 году нахуй доллар стал 80-90-100, блядь. Ну, примерно вот такие цены были нахуй. Евро, доллар, вот так. 80 было нахуй. И все, блядь, пизда, блядь. После этого она спустилась потолок к 50. И больше не спускалась нахуй. Вообще нихуя. Никуда не спускалась. Потом она вроде спустилась до 40, блядь. Через какое-то время, блядь. До 40. Где-то там. До 2016 года, нахуй. И все, пошла опять, нахуй. Примерно вот так было. 35, нахуй, это пиздец, охуенно было. Это в 2014 году 35, а вот в 2007 году было 27, 26, 25. До 30 было, нахуй. В 2007 годах. Пиздец. Так. Просто пиздец. Так. Президент США Дональд Трамп пригрозил странам БРИКС 100% пошлины, если те объединятся и создадут собственную валюту. Тоже комедия, нахуй, блядь. Насчет валюты, вот это выражение его меня вообще угандошило, блядь. Насчет валюты, если помните, я в каких-то стримах раньше говорил, блядь, если мы отделимся от этой пидорасии, то мы, Татарстан, Башкортостан, создадим свою валюту, но чтобы укрепить какой-то экономический прогресс, да, ведь мы можем сделать, я предлагал вам, Татарстан, Башкортостан, Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан. И потом, может, еще кому-нибудь добавим. Вот свою валюту. Для чего? Против Европы, против доллара, нахуй. Это можно сделать нам самим. Проблем не будет. Но для этого, я думаю, надо соединить экономические, блядь, нахуй, свои показатели, наверное, чтобы он стал сильным. А так он, как он будет сильный, нахуй? Из воздуха, что ли, нахуй, блядь, нахуй? Только, блядь, из-за того, что 28 стран, блядь, в эту хуйню зашли, они не все сразу заходили. Там, до этого, там, у Германии, блядь, у всех свои деньги были, блядь, какие-то, нахуй. Не помню даже какие-то, сука, франки, блядь, всякие, блядь. Да? Они тоже по чуть-чуть, по очередности заходили к этому, переходили. Я считаю, что, блядь, нахуй, для начала, наверное, нужно самим нам свои суммы иметь. Башкорт акчасы, татар акчасын, блядь. А потом уже, блядь, как я не знаю, как какую-то купюру, нахуй, сделать такую, блядь, которая будет в обороте ходить внутри всех этих стран, блядь. Ну, до этого, как до Китая, нахуй, еще мечтать только надо. Это хуйня какая-то. Пока. Так. В мире скреп и духовности случился системный сбой. Оказывается, пока кремлевская пропаганда 24/7 зомбирует население, рассказывая про зверство ВСУ, украинские военные делятся последней едой с российскими беженцами из Курской области. Об этом заявила сама российская омбудсменка по правам человека. Видимо, случайно забыла методичку и сказала правду. Ну да, 1000 раз сегодня об этом слушали, блядь, что она говорила. С ребятами, вернувшимися из плена, и возвращая курских жителей, которых с территории оккупированных украинские военные вывезли в Сумы, а из Сумы их через Белоруссию забрали в Россию, рассказывали разные истории. И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные. Да, я это слышал. Короче, здесь фишка, знаете, какая? Это она не забыла. Нихуя не забыла. Это вот как раз-таки отголоски, нахуй, блядь, нахуй. От путинского режима, блядь, что, блядь, нахуй.
Сейчас ведь они, блядь, нахуй, таком, более таком скользком варианте, понимаете, уже, так скажем, вот так, я не знаю. Уже швабра-то вошла к ним, понимаете, без вазелина, понимаете? И чтобы уже смягчить, так скажем, нахуй, обстановочку, нахуй, они уже на такую хуйню пошли, блядь, нахуй. Какая-то, нахуй, омбудсменка, нахуй, вообще, ни Захарова, никто, нахуй. Вообще, нахуй, я ее первый раз вижу, блядь, нахуй. Овца сказывается, что вот, типа, украинцы помогли людям. Да, и такое даже бывает. Ой, блядь. Ну, они же думают, нахуй, что от нацистов такое невозможно, блядь, нахуй. Они же украинцы нацисты, блядь, нахуй. Они не нацисты, блядь. Сука, блядь. И получается такая, блядь, хуйня, блядь. Это вот именно выкидон, блядь, называется. Это выкидон, блядь, из Кремля. Чтобы чуть-чуть, нахуй, так скажем, нахуй, не знаю, блядь, кого они хотят смягчить, я не знаю, блядь. То ли свою задницу, нахуй, смягчают, то ли чью-то, нахуй. То ли, нахуй, подкидывают, нахуй, так скажем, подлизной, нахуй, документ, нахуй, этим, блядь, Трампу, блядь. Чтобы показать на этой почве, нахуй, Зеленского как гестапо. А они, типа такие миленькие, нахуй. Это явно так, оно так и делается, блядь, по-другому никак, блядь. Потому что здесь это явно так, ну, такой, блядь. И вот самое интересное, давайте перейдем теперь здесь, попиздим у меня в телеге. Там уже я дошел до ручки, так скажем, блядь. Вот здесь самый интересный прикол появился, нахуй. Этого чувака знаете, наверное, Али Чаринский. И самое удивительное, Ансаф, блядь. Вот этот Ансаф дает ему интервью. И тут вопрос возник сразу у меня. Здесь сюда тоже я писал в телегу. Сейчас почитаем комментарии еще людей. Меня убивает одна вещь, блядь, нахуй. Я 3 yıldan beri мен мана сүйлейм бетіні, блядь. 3 yıldan beri сүйлейм. Помните, блядь, сбежал, блядь, как посадили Алсынова, блядь, этот хуй рэпер, блядь, Алтынай Валитов. Сразу, нахуй, Дождю, блядь, интервью дают, блядь. Потом, блядь, недавно, блядь, опять Руслан Айсин тоже давал интервью кому-то, нахуй. Они заебали, нахуй. И башкирт, который что-то там пиздел про Чечню, типа он служил в Чечне, мент, нахуй. Если это его рожа, то там мы нашли, ну, я нашел, там в интернете уж любой может найти, что он майор, оказывается, если это он. Сейчас покажу, и до него тоже дойдем. Самое просто удивительно, что такие вот люди, невъебенные мусульмане, дают интервью не Руслану Габбасову, не Кашапову, а Али Чаринскому. Али Чаринский, что, вообще не при делах. Зачем ему давать интервью башкирту? Вот это меня убивает, нахуй. И 1000 раз он еще говорит в своем эфире, я принципиально сегодня час я его послушал, блядь. Я вообще Чаринского не слушаю. Решил послушать. Ты, говорит, говоришь, 1000 раз ему он намекал, ты, говорит, говоришь на аудиторию Кавказа. Поэтому как бы его постоянно перебивал с мысли и говорил, типа, говори под кавказский, типа, так скажем, блядь, аудиторию. Шунарданса возникает у меня вопрос, блядь. Какого хуя, откуда он вообще вылез, нахуй? Этот, блядь, мент, нахуй, поганый, блядь. Для нас пока он мент, нахуй. И поганый. И дает, блядь, Чаринскому, нахуй, интервью, блядь. Башкирт была труп, блядь, нахуй. Чё, блядь, нахуй? Башка киши біткен, что ли? Айгуль Лионга бир, нахуй. Если на то пошло уж, блядь. Руслан Сулейманов Ишмурат Хазрят Кабир, Мулла, Ишмурат Хазрят Мулла, мына мындағына.
Onlarga bir. Бисмилля да бисмилля сөйлей 100 марта. Ну, что, людей мало было, что ли, блядь? Кому дать интервью, что ли? В конце концов, меня бери интервью, нахуй, если на то пошло уж, блядь. В чем проблема, блядь? Нет, нахуй, он дает Али Чаринскому, который, блядь, постоянно потыкает его, что ты на публике Кавказа. Говори под Кавказ, блядь. Но если ты позвал, вот Али Чаринскому тоже я говорю, блядь, если ты позвал гостя из Башкортостана, пусть он говорит как хочет, блядь, ёб Тагадынский, блядь. Ну, поражаюсь на эфире, блядь. Прикиньте, вы ко мне в эфир кто-то приходит, как будто этот эфир, как будто прям, я не знаю, блядь, я не знаю, блядь, кому-то крысю, что ли, блядь. И он начинает говорить про Дагестан, допустим. Ну, пусть говорит про Дагестан, какая разница. Нет, под этот эфир надо говорить про Башкир, блядь. Ну, откуда нахуй Башкортостандагы будет пиздеть про Дагестан, я не могу понять. Башкортостандагы будет пиздеть про свою жизнь, блядь, а не про Дагестан, блядь. Или я позвал я себе украинца, украинец у меня будет пиздеть же, наверное, про Украину. Он же не будет про Башкортостан мне пиздеть, блядь. А в чем базар? Я не могу понять, нахуй. Это еще один момент 2.0, нахуй. Из той категории, почему я его перестал слушать. Я его как-то один раз слушал раньше. Думал, чувак нормальный. Топит против Москвы. Живет в Украине. Но он меня убил после того, как они хихи-ха-ха с другим каким-то дагестанцем, когда, блядь, 4 дагестанца делали шапалак одному мусульманину, татарину в Казани, блядь. Меня убило это, нахуй. Я, по идее, нахуй, вот, у меня есть знакомые дагестанцы, друзья дагестанцы, они нормальные. Но, по идее, я их не перевариваю, нахуй, с армией. Особенно лезгины, блядь. В армии я заебался с ними драться, нахуй. Постоянно, нахуй, толпой хуяриться и лезли, блядь. Толпой, блядь. Я вот этого не перевариваю, нахуй. И после этого, после 2 этих лет, которые я увидел их там, блядь, нахуй, я их вообще не переваривал. Потом в Москве как-то более-менее контачить начал с дагестанцами. Увидел, что есть еще нормальные, оказывается, у них, блядь. И потом, после того, что, блядь, он с хихи-ха-ха, нахуй, как хуярили 4 дагестанца, блядь, и чмырил, нахуй, грубо говоря, того татарина, беря, блядь, за свою сторону Кавказ, блядь. Здесь опять показал сегодня в этом же эфире опять то же самое. Получается, нахуй, Кавказ выше, нахуй, башкирт белян татарга, блядь. Ну, тогда вы от русских не отличаетесь? Понимаете? Кавказцы, блядь. Гордыня ваша, нахуй, вас не красит, блядь. И вы нихуя от русских не отличаетесь, нахуй. Бородой всего лишь можете отличиться. А внутренний мир-то такой же. Гнилой, нахуй. Понимаете, блядь? Поэтому, нахуй, вот эта хуйня насчет башкирта, блядь, это у меня уже второй, как скажем, блядь, тошнотворное восприятие, нахуй. В тот раз на татарина, в этот раз чувака, пусть он мент даже будет, нахуй, поганый, я сразу сказал, блядь, ну, ты наезжаешь на нацию, блядь. Потом не надо мне говорить, что я наехал на нацию, блядь. Какой привет, такой ответ, блядь. Поэтому, когда тебе приходят, вот, Али Чаринский, тебе приходят гости, нахуй, будь подобающий, блядь, общайся по его теме. Вот я, допустим, я тебе выйду на эфир, ты будешь по моей теме общаться. Я же по твоему Дагестану не буду общаться, мне потому что нахуй это мне надо. У меня проблема Башкортостан с Татарстаном. Моя тема. А если вот ты, допустим, ко мне в гости придешь, мы будем общаться про Дагестан. Базара нет, нахуй. Понимаете, вот. Субординацию, нахуй, терять не надо, нахуй. Охуевать тоже не надо, блядь. Кавказ дыгашь-то, блядь, нахуй. Я еще раз напоминаю. Тимурлан, нахуй, мои предки, узбеки. Кутына сиккен, нахуй, Кавказна, блядь, нахуй. Дункайтырган, нахуй. И Чечню, и Дагестан, нахуй. Если уж на то пошло, блядь. С нами лучше, нахуй, хуйней страдать не надо такой, блядь. Вот давайте почитаем теперь комментарии, кто написал. Перейдем в эту тему. Уфыдан, пишет мне какой-то комментатор. Я бывший полицейским не верю.
Был у меня печальный опыт. Они шифруются, показывают себя мусульманами, на самом деле они работают на систему. Быть может, блядь. Мы же не знаем этого Ансаф, кто такой, блядь, откуда он сейчас вылупился нахуй, где он сейчас находится. Но по его последним минутам, которые он говорил, что он оказывается не в мусульманской стране, где? Значит, где-то в Украине, Грузии, Европе. Вот где он, блядь? Вот это интересный момент. Поэтому как бы меня удивил этот Ансаф, конечно, со своими выходками, блядь. То, что он пиздел, блядь, нахуй на дагестанский эфир, блядь. Меня вот это вообще поражает над людьми, нахуй. Как тот, блядь, этот рэпер, блядь, нахуй, под русских пляшет. Хз, блядь, я не могу понять, нахуй. Без нахуя пиздим икян, блядь. Габасов зачем? Кашапов зачем? Я зачем, нахуй? У нас общаются с другими, блядь, нахуй. Вот удивительный момент, нахуй. Плюс еще, как они друг друга нашли, вопрос возникает. Они даже об этом не сказали там, нигде за этот час. Как они друг друга нашли, блядь. Но главное, поняли, что вот этот, блядь, Ансаф, оказывается, служил полгода в Чечне. Поэтому он пришел в ислам. Примерно так. И почему-то где-то взбрендило его, что он пошел против системы. И тут самый вопрос. Мы чуть-чуть обсуждали об этом в телеге. Но тут вопрос один. Никто пока не вспомнил, наверное, задать один вопрос. А я вспомнил. Потому что дохуя, так скажем, родственников бывших ментов, блядь. Я понимаю одну вещь. И когда я знакомился с девчонками, менты попадались какие-то нахуй. Они говорили, у нас нахуй какая-то хуйня. У них какая-то хуйня, блядь, нахуй. Невыездные они, блядь. Они невыездные, блядь. А как этот нахуй хуй выездной-то стал, блядь? Менты, по идее, блядь, вообще нигде не выездные, нахуй. У них, блядь, секретка, блядь. Называют они его. Секретка, нахуй. И если дальше мы сейчас пройдемся по фоткам его, если это он, не знаю, блядь. Если это он, блядь, что-то туда ушло, вот. Но если это он, я не знаю, блядь. Тут он худенький, здесь толстенький. Если это он, этот Ансаф, то он майор. Если ты до майора служишь, блядь, и в Чечне был, нахуй, явно ты секретка у тебя. У тебя секретка, нахуй. Как бы, ты не выездной, блядь. И как он вылез, блядь? Я бежал, как я в Казахстан, что ли? А, с секреткой, да? Да хуй его выпустят, нахуй. Поэтому что-то тут не складывается, нахуй. Во-первых, мы его не знаем. Во-вторых, нахуй, сука, сдает, блядь, нахуй, интервью, блядь, Чаринскому. Нахуя? Вопрос возникает, блядь. И где Габасов вообще, блядь? Ну, наверное, посмотрим через какое-то время. Вот они еще с Габасом стрим сделают. Вот, наверное, всяко. Интересно мне просто, блядь. Удивительно интересно, блядь. И потом Чаринский предлагает ему открыть канал. Говорит, может тебе, говорит, канал открыть? И как бы тебе, кто подойдет, подтянутся под тебя. Которые единомышленники, что-то в этом роде намекает ему. Ну, он говорит, не знаю, туда-сюда. А этот, короче, как девочка себя ведет, такой, ой, блин, я не знаю, как говорить. И Чаринский его успокаивает. Ну, типа, да, ты же первый, новенький, туда-сюда, пока ты там, типа, тупишь туда-сюда. Вот что-то в этом роде. Такая хуйня какая-то, блядь. Мент, если он доработал до майора, был в Чечне, блядь, и в эфире тупит, это что-то не складывается, нахуй. Это реально, нахуй, во-первых, или он отдуплился, придя в ислам. Это раз вариант. Второй, блядь, нахуй. Это просто проникновение, мои домыслы просто. Проникновение, нахуй, мента в нашу среду. Понимаете? В нашу среду проникновение мента. Это делается внедрение. Вот так и делается оно. Приходит, работает по дурке, нахуй.
сдает интервью кому-то там, хуй поймешь кому, непонятно, первопопавшему. И потом выходит уже на Габасова, и еще на кого-нибудь нахуй, на Руслана Айсина. И начинается пиздеж вот этот. Ну, наверное, он будет проходиться по мусульманам, потому что Чаринский же как мусульманин из Кавказа, как бы правильно мусульманин и так далее. И, наверное, он с него и начал. И вот подтягивать он будет, наверное, всех мусульман для начала. И потом уже перейдет уже более к каким-то другим моментам. Я так думаю, если он пойдет по этому пути. Посмотрим, что он дальше будет. Он будет выскакивать или нет. Но стрим сегодняшний свежак был. Если хотите, зайдите к Чаринскому, послушайте. Примерно шулай. Поэтому был удивительный халь был его. Очень удивительный халь. Плюс еще самое интересное, как мы тут тоже общались, он топил, оказывается, за Навального. Как-то ему как бы нравилось Навальный. Ему нравился Навальный. Ну, как-то вот так. И как бы он что-то там рассказал из своей жизни, еще какой-то кусочек. То, что там были люди, говорит, из ФСИНа какой-то пришел, говорит, какой-то из ФСИНа человек, которым у него работал. У него, говорит, где-то в отделе, блядь. Если у него в отделе, значит, получается, явно он не маленький был. Маленький уволился. Не может быть как-то, блядь. Бывает так. Отстранили от службы и отправили в командировку. Он, может, сейчас в командировке. Мы ж не знаем, блядь, нахуй. Вот и все, блядь. Да, поэтому, как бы, Дуслар, я считаю, что с таким вот чуваком больно, как бы, связываться против Москвы и как-то общаться, ну, строить что-то, нахуй, я не знаю, блядь, нахуй. Вот я так считаю, блядь. Потому что это не первый, это вот начало может быть. Такое дохуя может пойдет. Почему? Тоже интересный момент. Пидорасия поняла, что развал России уже, как говорится, близится. И она начала выпускать своих шпионов наружу, чтобы эти шпионы начали агитацию внутри, узнавали, все сливали, что происходит более реально. И чтобы те уже укрепляли свои какие-то, хуй его знает, знания, что ли, блядь, нахуй. Какие-то позиции, блядь, свои. Может, чтобы Башкортостан с Татарстаном не ушел. И тут хуякс вот именно Башкорт, блядь, вылазит. Удивительно. Почему-то татарлардан еще никто не вылез так. Башкорт только вылез. Удивительно. И плюс самое интересное, он-то вылез, а почему об этом Габбасов не знает? Понимаете? А я вам сегодня как раз днем об этом и говорил. Если кто-то вылез, надо создать такую структуру, чтобы всем башкортам, татарам помогали в Европе. А это вот какой-то как раз-таки новичок. Ансаф, истинно, Ансаф. Білмеймін, короче, дуслар. Ну, как бы нам-то похуй на него, конечно, по идее, блядь, нахуй. Нам какая разница? Вышел, блядь, нахуй. Дал интервью. Ни рыбы, ни мяса, ну, понятно. Но просто самое интересное, что, скажем, безнекелер бельмишуна, блядь. Что башкорт не дает интервью безнекелерге, а дает вообще другим вообще. Ну, примерно так. И это и есть, наверное, самая моя нелюбимая тема, что мы разные все. Разобщность. Урсла шабеткембес. Вот это и говорит о том, что без урсла шабеткембес. Вот так вот.
И вот здесь еще какие-то были комментарии, но удивительные какие-то комментарии. Они сами пока не вкурили, кто его слушает, вот люди. И тут такую хрень пишет кто-то. В Ичкерии была армия Дудаева, которая насчитывала 3200 бойцов из всех тайпов, а остальные были добровольцы с ружьями. И в моменте снятия формы пишу коммент от всего сердца, брат Башкир. А, ну да, он еще, блядь, в начале сидит в этой форме, блядь. Вот это удивительно, нахуй. Одна полоска жирная, кто такой? Одна полоска жирная, квадратная. Это же майор. У майора же вроде, как я помню, блядь, одна звездочка такая огромная. А здесь, получается, у него одна полоса квадратная, блядь. Потому что у него форма типа, сука, ну, может, парадная, блядь, какая-то, нахуй. Самое главное, ордена какие-то, нахуй, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Как они любят эти ордена брать, нахуй. Сука, ненавидел никогда ментов, блядь. Поражался, блядь, не знаю, ненавижу их, блядь. Куда пошла, блядь. Так. А, самое интересное, блин, Дуслар, вот таких уродов, а может не уродов, нахуй, у нас на пути еще дохуя будет, блядь. Мне еще одна тема пришла, блядь. Если я ему не доверяю, нахуй, а как мы будем доверять тем, которые пойдут за нами? Понимаете? И которым я говорю, утазан и лигахатля, выходите, выходите, блядь. А кто там выйдет, мы же даже не знаем. Может, одни шпионы выйдут, нахуй. Прикиньте, да? Одни шпионы выйдут, нахуй, которые нам палки в колеса захотят вставлять. Вот еще один момент есть. Поэтому я считаю, наверное, какое-то количество людей хотя бы, не знаю, даже из этого количества даже может быть шпион, блядь. Там 10 человек, допустим. 10 человек однозначно должны быть минимум, это такой минимум. Чисто свои должны быть. Чисто свои, потому что если мы на такой путь против Москвы пойдем, и там за нами будет стоять армия там от 1000 до 50 тысяч человек, допустим, мы там точно не поймем, нахуй, кто за что, блядь, нахуй воюет, блядь. Понимаете? Там эти 10 человек мы не разглядим, блядь, в этой толпе, блядь, кого? Шпион, он не шпион, блядь. Этот процесс тоже как будто тупойский. И в то же время еще прорабатывать надо, так скажем, наверное. Но оно проработалось бы, если бы был бы плацдарм, наверное, блядь. Плацдарм нужен. Плацдарм, да, это, наверное, курбла, бля-бла. Что там, кто, что, зачем, почем. Вот так вот. И я думаю, оно будет сразу заметно на передовой. Когда мы уже вот вступили бы против Москвы, да, эти вот шли бы, как вот Пригожин, блядь, на Москву, блядь. В этот момент можно было бы все понять уже. Кто пойдет или не пойдет, там, или какие движения делают. Там можно было бы, наверное, выцеплять всех шпионов и так далее, которые попадали бы, наверное, под подозрение. Сразу. Мишлайды пулеминда. Хз, короче. Ну вот. Ну, сегодня слушал, вот, что гонит немцев на уличные акции протеста. Скандальная коллаборация ХДС с правыми популистами стала поводом для митингов и демонстраций. В воскресенье вечером на митинг протеста против ультраправых в Берлине вышли. Да, там что-то было жестко, но уже не прессовали, сказали. Ну, сейчас не будем уж включать. Не прессовали, говорят, и как бы, ну, что-то типа уже слабинку дали, короче. Что-то уже согласны, так скажем, с этим протестом, лишь бы, чтобы оно, наверное, остановилось и не прессует их.
как бы, ну, так скажем, блядь, нацисты как бы проиграли в Германии пока, в данный момент пока. Да. Ну вот, блядь, этот, до него тоже дошли. Сармамат, вот этот Сармамат или чё, блядь. Вот как раз, да, у него эта карта, блядь. Он его даже перевел на русский, сделал, блядь. Да, вот. Вот здесь, в этой карте. Я не знаю, как это увеличить, блядь. Вот в этой карте, вот, зайдете, посмотрите эту карту, вот, у этого чувака, блядь. Убивает меня одна вещь, блядь. Что, блядь, нахрен? Китай? Я не знаю, блядь, почему у Китая, блядь, цвет какой-то не такой, блядь. Или это не Китай, блядь? Нет, это не Китай, блядь, это... Это то ли Бурятия, нахуй. Но самое интересное, меня убивает... Во, да, вот. Оказывается, нахуй, возле Оренбурга будет... возле Башкортостана будет Оренбургская республика, оказывается, в этой карте. Понимаете, что за бред, нахуй? Хаума, салям, Ускимир Янсон. Конечно, Янсон, yok, meni mana bu karta o'tiraydi. Men bilan kelishmayman nahrin. Mana вообще bu darajaga вообще с ними вообще сөйләшергә түгел нахрен. По истории земли Оренбурга мы будем, как говорится, распределять с Казахстаном, блядь. А эти вот этот пидор, вот этот, я не знаю, что за хуй, что за нация у него, я не знаю, этот черт, блядь, говорит типа Ташах, блядь, этот говорит типа этот, блядь, по его карте, ну, не его карта это, форум деколонизация, блядь, реконструкция. Теперь я понял, блядь. Теперь я поймал, блядь, Габбасова в чем, блядь. Он же был на этом, блядь, форуме Габбасов. Вот если кто не верит, можете зайти, вот, деколонизация, вот их форум. Он здесь был. Еще вот этот, блядь, какой-то непонятный Вадим был еще. Вадим, блядь. Который русский мусульманин, блядь. Вадим какой-то, блядь, нахуй. И получается, здесь он на русский перевел. И здесь самое интересное, возле Башкортостана, оказывается, будет еще с правой стороны Екатеринбург, нахуй. Зеленый, огромный до Казахстана, блядь, нахуй. Челябинск тоже внутри у него будет. Я просто хуею, блядь. Не, они ебанутые, нахуй, блядь, нахуй. И самое интересное здесь еще, не могу просто увеличить, это нереально, блядь, сука, увеличить это. И самое интересное, нахуй, тот огрызок мяса тоже останется, оказывается, в этом ебучем Екатеринбурге, нахуй. Понимаете? И этот бред он несет нам, блядь. И вот это он копирнул эту карту, но копирнованная эта карта, блядь, от деколонизации форума после России, это все неправильно. Потом над Башкортостаном Пермь еще есть. Маленький Пермь. А за Пермью огромная, блядь, какой-то нахуй. Я не знаю, блядь. Мариэль, что ли, блядь. Мариэль с этим. С удмуртами, нахуй, вместе, блядь. Перемешка идет. И потом уже над Мариэлем удмуртами, наверное, я так понимаю, идет вот это, блядь, Коми. Коми отдельно они хотят. И Коми отдают новую землю, блядь. Нихуя себе, блядь. Вообще охуели. Вы понимаете, вот такой, блядь, бардак какой-то творится там, нахуй. И возле Коми, само собой, блядь, нахуй, Карелия. А потом уже вон там
этот. Сука, как это... Ну да, блядь. Потом получается там, блядь... Ну какая-то странная карта тут, конечно, блядь, нахуй. Невозможно угадать. Получается Карелия, Ингрия и... Блядь. Там Москвы нету, что ли, блядь? Вот это интересно, блядь. Нахрен. Конечно, это дерьмо. Суть в чем? Суть это вот этот распределение коренных народов России поделил кто-то, непонятно кто. И там участвует Габбасов еще. И Кашапов тоже там участвует. Все. И они согласны на этот маленький кусочек. И как раз вот этот рассказывал про то, что там они согласны на этот маленький кусочек, и как бы в то же время как бы критиковал, что ли, вот так как-то, да, типа его мнение, типа нахрен, блядь, ну, ему как бы, точнее, блядь, точнее, он вот так говорил, блядь, типа границы не нужны, блядь. Типа, блядь, оказывается, границ не будет, оказывается, блядь. Понимаете? Как, блядь? Возле тебя Екатеринбург узкий, блядь, нахуй. Оренбург узкий, блядь, нахуй. Еще хуй поймешь, там они отдают, блядь, проход. Не отдают. Нет, под Оренбургом, блядь, Орский, Морский не отдается. Все остается внутри, блядь. И вот это все окружность окружает полностью Екатеринбург с Оренбургом, нахуй. И Пермь — это узкожопые земли. И тот же маленький, как обычно говорит Габбасов, этот же Башкортостан в нынешнем виде. Татарстан тоже маленький Татарстан, блядь, нахуй. Еще меньше Башкортостана, блядь. Половина Башкортостана, блядь. И все остается, оказывается, по краям все пидорасия. Что за хуйня, блядь, нахуй. Мы, само собой, без Мадыхальга не должны соглашаться, блядь. Поэтому всегда я говорю, только забирать до новой земли. Все делать нахуй Башкортостаном. Все делать Башкортостаном. И какими-то моментами он еще об этом тоже говорил, блядь. Кто, говорит, их вообще удерживает на каких-то территориях, говорит. Типа, но он с другим уклоном это говорит, блядь. Кто удерживает их на этих территориях? Кто там будет, нахуй, после Москвы командовать над ними? Как хотят, так и будут, говорит. Понимаете, как бы хотят, так и будет. В каком смысле, как хотят, так и будут? Типа, оказывается, блядь, нахуй, все земли, получается, которые там будут по краям, они не будут, оказывается, иметь границы, нахуй. И как бы узкожопые, типа, как хотят, так и будут жить, нахуй. Там не будет границ, блядь. И как раз, это уже я в другом месте где-то натыкался, блядь. Понял, я сегодня уже высказывал об этом в начале вроде бы, да, как раз о том, что, блядь, почему этот Оренбург они не хотят отдавать. Потому что как раз-таки по Орскому заходят нахрен Темрюла, железная дорога, которая идет с Казахстана, а с Казахстана идет вот этот шелковый путь из Китая, где... в новостях сегодня говорили. Как раз таки из этого китайские, блядь, вот эти маленькие бизнесы, наверное, какие-то маленькие бизнесы, везут, блядь, через Беларусь, через вот эту всю поебутину, нахуй, в Европу товар. А это все проходит через Оренбург. Ну, я в данный момент вот это наблюдаю там. Может, оно и через Челябинск прошел бы. Может, какой-то путь есть верхний. Вот примерно так. Ну вот, их не самый короткий путь из Китая
Это через Казахстан. И втыкался он в Оренбург. Вот где здесь загвоздка. Кто что хочет. Понимаете, вот в чем прикол здесь. Поэтому узкожопые не хотят терять это транзитные зоны свои. И как бы они, может, и отдадут нам свои, наши земли. Но лишнего они не хотят отдавать. Вот Манашунда как раз-таки нам нужна будет эта гребаная армия, которую мы должны сделать, блядь, нахуй, чтобы сорвать их планы, блядь. Забрать всю территорию. Манашулай уртаган нахуй, булерген нахуй. Ресейне, блядь. Остан үске хатлы виж булып ташларган нахуй, чтобы бір кем онда да мында да кірмесін аузына тащим, блядь. Вот самая главная, блядь, наша задача. Понимаете? Что машин дохуя. Оренбур — это казахская земля. Ну, там вот как раз-таки там и есть деление идет, что Оренбург тоже какая-то часть Башкортостанга, какая-то часть Казахстанга. Вот это все надо будет, по историям надо будет распределять. Главное, чтобы на этой территории вот этот, как я вам пока про карту говорю, эти пидорасы узкожопые не создали какое-то русское Оренбургие. Русская Оренбургская земля, блядь. Вот этого чтобы не было. Или там Екатеринбург, в Челябинском месте, это русская земля. Русская страна, блядь. Как он еще там высказался, не помню. Русское государство. Блядь, как оно может нахуй быть, нахуй. Башкортостанның қырында орысларның жері, блядь. Может быть, они еще, блядь, посреди Китая скажут, нахуй. Русская земля, нахуй. Внутри Китая, нахуй. Посмотрим, что они сделают потом. Китайцы с ними. Вот примерно так. Поэтому, вот, ну, если найдете эту карту, вот, более в оригинале. Я уже закидывал один раз эту карту, какой-то кусок. Сюда, в Телеграм. Где-то есть оно. Искать надо. Ну, просто у него здесь на русском, блядь. Там он был у меня какой-то не русский, блядь. Вот, да, вот они вот это распределили, видите? А, вот это. Я понял, здесь карты есть как раз, вот почитать бы. А, вот. Вот они как называть будут, оказывается. Прикиньте, бля, охуевшие. Екатеринбургна. Уральская республика была екен. Уральская республикада кем хужасың была, блядь, нахуй. Урыслар. Нема мен мына бықынымда, блядь, нахуй. Мынада кіндігімді астында, блядь, нахуй. Урысларны тұтырға тиішмін мен. Нахуя мне они нужны, блядь, нахрен. Я пытаюсь тут, блядь, воевать. Мы тут, блядь, нахуй, передохнем еще на этой войне, блядь. Зонда, блядь, али улеп табис. И тут, блядь, понимаешь ли, я должен добро дать, нахуй, чтобы у меня справа, блядь, нахуй, вместо Челябинска стал, блядь, нахуй, Уральское государство? Уральские пельмени, что ли, там были, чтоб? Что за нахрен, блядь? Мында как раз-таки нужно вот именно вот насчет Казахстана. Казахстан үзінің жерлерін талап етіп аларға тиіс была. Вот это давление должно произвестись со стороны Казахстана тоже, чтобы Казахстан жестко сказал, что эти земли наши, какая-то часть по истории это Башкортостан, какая-то ваша, мы должны будем разделить эту хрень, блядь, чтобы между нами, как черная кошка, нахуй, эти узкожопые туда-сюда, нахуй, не ходили, нахуй. Вот наша задача, вот этот, ну, вот этот, сука, вот этим хуем я не согласен. Да и вообще ни с кем я не согласен, там бардак какой-то. И самое интересное, блядь, вот здесь дальше. Вообще охерели они. Уже туда, в сторону Китая. Сейчас найду, я вам скажу. Просто я просто то, что вижу, говорю. Так, вот Республика Тыва. Кызыл. Маленький, оказывается, будет. Республика Хакасия. Где-то нахуй Хакасия. Удивительно, блядь. Еще там что-то есть, блядь.
Бурятия, Улан-Удэ, ага. И вот это самое, блядь, большое, зеленое, вот там у него рукой загорожено. А, не, вот вижу. Нет, нет. Кавказская конфедерация, Владикавказ. Фу, блядь, нахуй, там смех и грех, блядь. Конфедерация Идель-Урал, Чебоксары. Вот она, блядь. Федерация Поволжья, Самара. Вот это меня убивает, блядь. Федерация Поволжья, Самара будет, оказывается, блядь, нахуй. Блядь. Я во всех просто херею над этими людьми, нахрен, блядь. Во всех стримах постоянно говорю, блядь, Самару, блядь, Оренбург надо будет делить, блядь, между Башкортостаном, Татарстаном и Казахстаном, блядь. А он, да, оказывается, по ихним, блядь, узкожопым планам, нахуй, если даже будет уже как бы, да, по ихним планам разделение, то там будет, нахуй, конфедерации, федерации. И, конечно же, он постоянно говорил, надо спрашивать у тех народов, которые там живут, с кем они хотят. Кимнан басурыбыз, блядь. Кимнан сурыбыз, блядь. И меньше нами нахрена кого-то просить, блядь. Ингрия, Санкт-Петербург. Вот, теперь я начал. Поморье. Архангельск, это Поморье, оказывается, будет, нахрен. Убили меня, блядь. Блядь, пиздец. Ростов-на-Дону. Донская республика. Республика Черкесия. Черкесск. Понятно, ладно. Нет, я теперь понял. Это, короче, они хотят сделать, я не знаю, кто это, сука, делает эту хуйню. Они хотят сделать, нахуй, Соединенные Штаты пидорасии, блядь. Вот что они хотят сделать, блядь. Теперь мне дошло, блядь. Расчленить из той категории. Место слагаемых суть не меняется. Вот примерно шундыл, блядь, нахуй. Расчленят. Хазарина просто на областя. Ну, так мы сейчас такие же, блядь, нахуй. Мы такие же, блядь. Но там чуть-чуть добавят. Теперь добавят. Да, по идее даже не добавляют. Оренбург, Самара не добавлены они, блядь. Шулок, блядь, регионларны просто исемләрін алмаштырып қоялар, нахуй. Ну это же, блядь, кишекүлгісі, нахуй, блядь. Опять наебка же, блядь. Это, сука, кто это строит, блядь? Это, сука, и там ходит Руслан Габасов, меня вот это убивает, нахуй. Деколонизация и реконструкция России, блядь. Вы че, ебанутые, нахуй? Я не могу понять, блядь. Просто, блядь, эту карту надо найти, блядь. Вот в таком русском виде, блядь, чтобы почитать, блядь, о чем там говорится, блядь. Меня убило вообще, блядь, это все херня. Да. Очень печальная ситуация, Туганар. Если вот это дерьмо, если кто-то будет из наших поддерживать, все, пиздец, Дегенебо. Пиши пропало, блядь, нахрен. Это мы не должны поддерживать. Ни в коем случае. Потому что, вспоминая еще его слова, он говорит, они же там, говорит, жили, они же какой-то век уже там жили, вот типа в Самаре там, или там Ростове. Как ты, говорит, их сделаешь, нахуй, другим государством, говорит, нахуй. Они же там уже жили, говорит, нахуй. Ни хрена себе. Ну тогда окей, если он так говорит. Да вот, ну, если не верите, вы можете послушать его, блядь, этого Сарпамата или как его, блядь. Шулай Былгаш, давайте тогда былай. А тогда почему Мананда, Харас. Зур зеленые, видите?
Его невозможно, это видео надо потом включиться. Зеленое, это примерно, не знаю, Бурятия, что ли, я не знаю, блядь, что-то такое, нахуй. Окей. А тогда коя онда урын Сібір татарларына? Сібір татарларына коя урна, блядь? Вопрос, вот просто, блядь. А коя нахрен земли, которые под низ уйти, Түмен, Казахстанның жері болса, или татарларның жері, казахларның жері, Түмен. Где, блядь, нахуй, распределение его, блядь? Казахстан. Получается, нахуй, они охуели. Это я всегда говорю, чтобы потом мне не говорили, что я как пиздобол, блядь. Казахстанның жері по истории, Башкортостанның жері по истории, Татарстанның жері по истории. Мы должны разделить. А тут, получается, они разделили, кто-то делит эту хуйню. Получается, создают без Казахстана. Вообще там Казахстан вообще рядом не стояло. Просто делит, блядь, пидорасию нахуй на какие-то множество нахуй кусков. И получается, внутри остаются Сібір татарлары, которые Сібір татарлары деген бит жер болмай бит онда. Түменде ішінде қалып кетті нахуй. Екатеринбург, блядь, Челябинск нахуй становится Уральским республикой. Это что за хрень, блядь? И вообще, вот это я поражаюсь над этим, блядь. И потом, конечно, он добавляет, границ не должно быть. А кто тебе сказал, должно или не должно быть, блядь? Может, мы Башкортостан полностью перекроем границы все, нахуй, пока не будете дань платить, нахуй. Узкожопые не пройдут, блядь, со своим напиженным какими-то алмазами у бурятов или у там якутов. Вот этого я не могу понять, блядь, нахуй. Шунарға, yok, достар, бізге однозначно бұны, я считаю так. Казахстан, Башкортостан, Татарстан білән біз бұл жерлерні полный бөліп алырға тиішпіз. Вот, которые вот касается нас, у нас выхода нет, нам касаться будет эти земли, блядь. Вот хоть как, оказывается. Чтобы между нами не было узких и все пути были открыты, нам надо делить между нами. Честно, правильно, по истории надо будет разделить. Нахрен, блядь. Метр туда-сюда, нахуй, мы не проиграем, блядь. Самое главное. Туғанлық, яқынлығыбыз бітмәсін, блядь. Мына шу урыслар deyip, нахуй, кайфият бұзылмасын, блядь. Самое главное, блядь. И самое интересное, вот эти сыр-разбор, блядь, не дать, нахуй, стройки, нахуй, вот этой Уральского, нахуй, республики, блядь. Какая нахуй Уральская республика возле Башкортостана? Вы что, ебанутые, нахуй? Возле Башкортостана Уральского региона, Уральского республики вообще не должно быть. И плюс она больше, чем Башкортостан с Татарстаном в 5 раз. 5 раз больше, блядь, нахуй. Почему Уральской республике больше территории, чем Башкортостану, блядь, нахуй? Плюс там весь Челябинск, нахуй, Кувандык, нахрен, Орский, все заходит под этот Челябинск. Че, ебанутые, нахуй, блядь. Я не просто херею, блядь. Там только белая бумага, грубо говоря, да, это вот белая бумага, это вот Казахстан внизу. Видите? Вот здесь вот этот Казахстан. Это Казахстан. Вообще херею, блядь. Вот найти бы эту карту по-нормальному, блядь. Более, блядь, обширно почитали бы. Конфедерация Идель-Урал, Чебоксары. Конфедерация Чебоксары, Идель-Урал, блядь. Какой нахуй конфедерация Чебоксары, Идель-Урал? Чебоксары где это вообще, блядь, нахуй? Чебоксары. Шубашкара, блядь, ёпта. Это же Шубашкара, блядь. Чуваши, блядь. Какая нахуй конфедерация Идель-Урал, блядь? Это просто будет республика Шубашкара, блядь. Все. Какая нахуй конфедерация? Я не могу понять, блядь. Конфедерация кому? Под кем, нахуй? Под Идель-Уралом, нахуй? Ну, это понятно, блядь. Ну, я охуею, блядь. Туганар, ну, не знаю, эта тема, давайте, ладно, идемте дальше. Это пиздец.
Это без войны нахуй мы тут не определимся нахуй. Соғышырға. Мы точно соғышып қана аламыз мұны біз, блядь. Это, суки, этим долбоебам не объяснить это нахуй. Узкожопые не поймут этого. Что если, блядь, нахуй, даже обычная, нескрытая история говорит о том, что, блядь, нахуй, Башкортостан это Челябинские земли, блядь, Оренбургские земли, блядь, это Башкортостанға кірілген, нахуй, какие-то промежутки, да? Остальное Казахстан, блядь. Это история, блядь, нахуй. А они нам пытаются навязать, блядь, опять свою, блядь, сука, ебаную, нахуй, придуманную, хитро придуманную херню, блядь. Сделать штаты пидорасии, блядь. Понимаете? Шул штаты итіп, шул область итіп, какие-то куски итіп, опять нахуй Москва хуйжаншылық қыларға ойлайды, да? Понимаете? Опять ол хужа быларға ойлайды Москва, блядь. Вот в чем прикол здесь, блядь, нахуй. Херею, блядь. Тупизм, блядь. Это мысли аж тошнит, блядь. А вот как раз до того видоса дошли, блядь. Турки это не тюрки. Турки туркоязычный народ, разговаривающий на турецком языке, относящийся к агузской ветви семьи тюркских языков. Основное население Турции это, ну там внутри надо заходить сейчас. Блядь, сейчас врубится, нет? Вот как раз я наткнулся на... Hayat nasıl gidiyor? Hoş geldiniz. Сегодня я приветствую вас на турецком языке. Вы же наткнулся вот на такой видос про тюрки, уже несколько десятилетий подряд где... в Европу. Но откуда же они пришли? Самое странное, что куда бы ни приходил этот народ, или через какие бы земли ни приходил, он всегда интегрировал культуру местных племен в свою собственную, или наоборот оставлял у них свои традиции, язык и генетический след. Прибыв галопом из далекой Азии, вытянувшись в Средиземноморье, как голова кобылы, эта страна наша страна. Так описывал свою родину турецкий поэт Назым Хикмет. Турки всегда двигались на запад. Первые упоминания о тюркских народах относятся к VI веку и определяют их первоначальную родину как широкую степь, где-то между Алтаем и Уралом. Неудивительно, что они стремились оттуда уйти. Тем более, когда позже на их горизонте появились воинственные монголы. Не стоит думать, что эти предки турок были мирными кочевниками с косматыми бородами и пушистыми овцами. Они были не менее воинственны, чем их вечные конкуренты монголы, хотя какое-то время не так удачливы, как последние. Они также сражались за новые земли и грабили все, что попадалось на их пути. Хорошие воины были всегда важны для выживания народа. Некоторые социологи даже говорят, что именно поэтому турецкое общество до сих пор остается таким милитаристским, то есть следуя старой традиции. Племя сельджуков завоевало Багдад и продвинулось до Восточной Анатолии, а османы, завоевав Константинополь, дошли почти до Вены. Так кто же такие турки на самом деле? Какие народы участвовали в их этногенезе? Какова их генетика? Об этом и немного другом я хочу вам рассказать в этом ролике. Будет чертовски интересно, заваривайте зеленый чаек. Поехали. Вот как известно, с именами не всегда так уж и просто. Иногда они слишком длинные, а в другом случае труднопроизносимые. А если речь идет не об отдельном человеке, а о целой стране, то тут дело обстоит еще сложнее. Именно так произошло и с Турцией. Ее название на английском языке Turkey. Однако у страны есть и нелюбимый тезка, индейка, которую по-английски тоже называют Turkey. Сходство названия с домашней птицей не дает покоя президенту Турции Эрдогану. Пернатое животное, которое любит время от времени распушить свои перья, предположительно не настолько серьезно, чтобы упоминать его на одном дыхании с его страной. Турецкая государственная телекомпания ТРТ также несколько раз отмечала, что при поиске в Google по запросу «Турция»
Изображения индейки появляются гораздо чаще, чем живописные виды страны. Турки. Так что уже давно Как настало время индейка, положить оказывается, конец вылазит, внимательным блядь. сравнениям с этой птицей. Эрдоган призвал также международные организации адаптировать новое название и изменил маркировку экспортных товаров на Made in Turkey. Это обозначение, подчеркнул он, отражает культуру, цивилизацию и ценности турецкого народа. Ну, конечно же, куда там индейки... Ну, короче, тут долго он будет пиздеть, где-то полчаса, наверное, блядь, сколько там он идет. Ну, суть самое главное, что вот я написал. Там перемешанные, блядь, армяне и сгребли весь шлак в это Туркия. Короче говоря, там греки роль сыграли. Греки, нахуй. Потом, блядь, вот этот Константинополь, нахуй, что это хуйня, блядь, я не знаю, что там, блядь. Опять какие-то албанцы, греки, армяне, даже не знают, нахуй, сами они, что они, блядь, армяне. Те тоже не знают, что они, блядь, греки, нахуй. В итоге, нахуй, всех смесь, как вон в Америке, нахуй. Хуй его знает, кто они, да, американцы, блядь. Тут то же самое, блядь. Они собрали весь сброд, а тот, который пришел с Алтая, они вообще испарились, нахуй, уже давно, блядь. И как бы после этого, нахуй, нам, Башкортостан, блядь, Татарстан, как ломиться туда, нахуй. Особенно Татарстан ломится, блядь. В Турцию это вообще тупизм, блядь. Тупизм, нахуй. Ломиться, блядь, нахуй, грекам, так называемым туркам, да. Константинополь, нахуй, вот это ебаный. Потом албанцы. И потом говорить, что мы братья. Пф, блядь, нахуй. Нихуя мы не братья, нахуй. Блядь, мына айтам бит енді мен, как говорится, юрегом сезген, нахуй. Кутым сезмаса да, юрегом сезген, нахуй. Что это что-то не то, нахуй, блядь, нахуй. Ну вот это сами, нахуй, говорят, блядь. Вот зайдете, послушайте, блядь, нахуй. У них все перемешано, нахуй, блядь. Все перемешано. И этот перемешанные люди, нахуй, преобразовали, нахуй, нацию Турция, блядь. Потому что, нахуй, как он рассказывает здесь, блядь, что это слово, нахуй, к ним прилипло откуда-то, нахуй, то ли турк какое-то слово, нахуй, означало, блядь. Ну, как-то, короче, прилипли это, нахуй, слово Турция, блядь, нахуй, к ним, и получился Турция, нахуй. А там, какой сброд там, нахуй, вообще, в корень, нахуй, жил, сами даже не знают, нахуй. 500 лет, 1000 лет, неизвестно, нахуй. Вот как с Алтая переехали, нахуй, люди, они где-то там внутри тоже есть, они тоже, оказывается, но они там уже все, они испарились, нахуй, внутри, перееблись, нахуй, где там, чё по них, хз, блядь, нахуй. Вы где-нибудь видели башара, нахуй, у турцев узкоглазые? Кого-нибудь видели? Нихуя. Все рожи, нахуй, как у армян, блядь. Понимаете? Почему? Вот всегда я представлял, блядь, вот Башкортостан, Татарстан приезжали строить вот эти Уралсиб. Уфада построен Уралсиб, огромный, блядь, возле гостиного двора, нахуй. Возле центрального рынка Уралсиб, нахуй. Его строили турки, блядь. Я всегда, блядь, поражался, нахуй. Вот в моем детстве его строили. Посмотрю на турков, нахуй, типа, нихуя они на нас не похожи, блядь, нахуй. Я всегда поражался, блядь, чё они такие, нахуй, больно, блядь, щетина какая-то, нахуй, такая, как у армян, блядь. Блядь, от армян не отличить, нахуй. Вот оно, блядь, и есть, блядь. А армяне, нахуй, в конец, нахуй, это цыгане, кто-то мне что-то тоже слышал, где-то кто-то еще сказал. Это цыгане, нахуй, откуда-то. Вот вам, нахуй. Вот и все, блядь, нахуй. Получается, нахуй, какая-то смесь бульдога с носорогом, который, нахуй, хочет, блядь, нахуй, создать этот какой-то туран, блядь, нахуй, который, нахуй, подкрепсти, нахуй, нас всех лохов, блядь, нахуй, собрать, нахуй, из-под России, нахуй, с Азии, блядь, нахуй, и сделать огромную тему, нахуй. О, хитро, конечно, нахуй. Армянский вариант, блядь, нахуй. А сам Эрдоган сам еще из пизды Кукуева из Грузии вылез, нахуй. Неизвестно, кто он, нахуй, по нации, блядь, нахуй. Турк, мекситинец или кто он, нахуй. Хз, нахуй, блядь. Или грузин вообще, нахуй. Хуй его знает, блядь, нахуй. И получается, под него нас, блядь, хотят положить, нахуй. Нахуй нам надо. Нахуя они нам нужны вообще, блядь, нахуй. Эти хуй поймешь переебанные турки, блядь, нахуй. Самое интересное, блядь,
убила меня, нахуй, с албанцами, нахуй, блядь. Ёбаный в рот, нахуй. Вон, у меня соседи албанцы, блядь, нахуй. Это цыгане, европейские цыгане, нахуй, блядь, нахуй. Все, это пизда, нахуй. А тут и я думаю, нахуй. У меня просто, уж далеко ходить не будем, можно сказать, знакомая, можно сказать, родственница, нахуй. Я не знаю, как можно сказать, нахуй. Кстати, нахуй, замужем за цыгана, турка, блядь. Турк, цыган, нахуй, блядь. Я в ахуе был, нахуй, блядь. Живут в Стамбуле. Поэтому я поражаюсь над тем, что ихний, блядь, нахуй, вообще даже генетически даже, вот он в это говорит, нахуй, мы нихуя не схожи с ними, нахуй, блядь. У них вообще гаплогруппа, блядь, вообще хуй поймешь, чья, нахуй, блядь, нахуй. Если там греки есть, блядь, пиздец, нахуй, там, блядь. После этого, нахуй, Башкортостан или Татарстан, мы вообще рядом не стояли с ними, нахуй. С нашими узкими глазами, нахуй, никак мы, нахуй, не можем, нахуй, блядь, быть ими, блядь. То, что там было с Алтая, блядь, нахуй, мы тоже не Алтай, нахуй, блядь, еще добавок, блядь, нахуй. Ну, если кто-то считает себя алтайцем, нахуй, ну, может прямо пиздовать, нахуй, туда, в Турцию, и живите там, нахуй. В чем проблема, блядь, нахуй? Не живите в Алтае. Зовитесь турками, нахуй. Пиздуйте туда, и все нормально будет, нахуй. Если вас примут, они там, блядь. Поэтому я считаю, нахуй, безге Турция вообще боком, нахуй, не стояла. Вот хоть с раком, нахуй, она рядом не стояла. Нәрсе булса да, блядь, нахуй. Біз ғұмыр бойы 500 yılның ішінде түріксіз яшап келдік. Өлгәнебез юк. Башкорт белән татар югалганы юк, нахуй. Хәзер алар дип, нахуй, без үзебезне, нахуй, как узбеки говорят, думбалак ашырга мы, наверное, не обязаны делать сальто, нахуй, блядь, нахуй. Я так думаю, нахуй. Нахуя, блядь, нахуй. Нам надо самим, блядь, сперва, блядь, понять, кто мы, нахрен. А потом уже связываться с кем-то, нахуй, блядь. Создавать какие-то тураны, хуяны, блядь. Куяны, блядь, еще. Эрдоганы, блядь, нахуй. А чё ж название-то Туран, блядь? Эрдоганом назвать надо было. Эрдоган. Надо было так назвать, блядь. Или там Армянабад. Армянабад. Не знаю, Стамбулабад. Вот как-то вот так, блядь. Я так думаю, блядь, нахуй. Поэтому, ну, как сказать это, блядь, нахуй. Вот это, как бы, примазывание, блядь, вообще другой какой-то, вообще, нахуй, не к нашим, блядь. Это что-то не прет, нахуй. Вообще не прет, нахуй. Я так считаю, нахуй. Тогда таким же макаром, нахуй, вот, как одна полушария наших татар, блядь, которые за русских топят, нахуй. Тогда они смело могут оставаться русскими. Проблем нет. Нахуй их притягивать в Туран, блядь. Или там в Турцию, блядь. Или там какую-то идеологию татар или башкортов. Они все, они обрусели, блядь. Как ты, блядь, их переделывать будешь, блядь? Их не право, блядь. Они будут с русскими. Другие будут, нахуй, блядь, самим собой, блядь. Монашуны мен оптраем, мен вообще, ну, не знаю, для меня это как бы такое чувство, блядь, что, блядь, нахуй, берут меня, нахуй, с одного, блядь, детского сада, нахуй, отправляют какой-то, нахуй, другой, нахуй, инкубаторский детский сад, нахуй, где мне будут вправлять мозги, блядь, потому что здесь меня учили неправильно, а там будут меня вдалбливать, нахуй, чтобы я жил правильно, блядь. Вот у меня такое чувство, блядь, поэтому... Ни в коем случае, нахуй. Мы, Башкортостан, не должен, блядь, нахуй, так скажем, лохануться в такую игру, блядь. Чью-то игру войти, блядь. Нахуй нам чья-то игра, блядь. Мы должны создавать свою игру, блядь. Свою, блядь. Только свою, блядь. Лаз и Эрдоган. Лаз, Эрдоган. Ну, подавно, Лаз. Что за нация? Хз, блядь. Поэтому, нет, с турками нахуй, блядь. Поэтому, точнее, с турками не нахуй, а с Тураном нахуй. Турки, как бизнес-партнеры, могут, похуй, блядь, чего им, блядь.
Килограмм меда им не продадим, что ли? Продадим мед башкирский, нахуй. Что им надо еще, блядь, хуй его знает. Газа у него так и так дохуя будет из Сирии, блядь. Ему газ не нужен, нефть не нужна ему, нахуй. Что ему надо? Ничего не нужно, нахуй. Пусть нахуй живет отдельно, нахуй, мы отдельно, вот и все. Моя твоя не понимать, нахуй. Вот примерно так. А так нет, нихуя, блядь. Шундай хал, дуслар. Вот поэтому так. Идем дальше, чуть-чуть пройдемся. А ну тут понятно, мы видели. Так. Вот здесь вот видео. В Украине взяли в плен военных из Татарстана и Башкортостана. Как минимум 3 военных из Татарстана и Башкортостана в начале января 2025 года взяли в плен на территорию Украины. Вот такая хуйня, блядь. Ну, кто там из нации, непонятно. Вот есть видос. Я починав кричати їм: вилазьте, кажу, здавайте, будете жити, а ні, кажу, зараз підірву цей весь бліндаж. Привет. 17 января 2025 года на Регина канале Хисамова. украинского издания «Укринформ» опубликовали видео 79-й отдельно-десантно-штурмовой таврической бригады Вооруженных сил Украины. В нем говорится, что украинские военнослужащие взяли штурмом российскую позицию на Кураховском направлении и пленили 7 российских солдат. Военнослужащие ВСУ, по их словам, окружили россиян и предложили им выбор – умереть или сдаться. Российские военные выбрали плен. Их вывели в тыл и оказали медицинскую помощь. Так заявили в 79-й бригаде. Как минимум 3 пленных – это военные из Татарстана и Башкортостана. И Дель-Реалии смогли найти их родственников в социальных сетях и выяснили, что как минимум 1 из военных был мобилизован в сентябре 22 года в Набережных Челнах. Его близкие узнали о попадании военнослужащего в плен только от журналиста і Дель-Реалії. Була задача зачистити посадку. Перед цим працювали наші дрони, скиди робили, кошмарили їх теж, щоб вони там голови не піднімали, не вилазили орки з того бліндажа. Также на видео 79-й бригады короткие интервью с пленными российскими военными. И Дель-Реалии не могут их опубликовать, как и фотографии военнопленных и их фамилии, поскольку это нарушает Женевские конвенции. Сами же военные ВСУ на видео рассказывают, что происходило при взятии в плен и почему для них важно оставить противников живых. Это, по их словам, поможет обменять украинцев, которые оказались по другую сторону фронта в плену, и вернуть их домой. Першим завданням було підійти максимально скритно до укриття і войти в голосовий контакт, спробувати виманити з укриття для того, щоб не було бою. Ми взяли в полон ворогів, тим самим поповнили обмінний фонд. Це дуже важливо, тому що... Вот я что понимаю, да, ведь? Вот они зачем-то поперлись, да, ведь? И как они там сдаются, вот это все на видео снимают, блядь. Шо, позор, блядь, да, ему, блядь, нахуй, вот так, если по-человечески подумать, да, ведь? Ну ты вот сдался, блядь, тебя взяли, нахуй, по личному, нахуй, блядь. Вот это видео, нахуй, Башкортостан, Татарстандан, блядь, нашел позорларно, блядь, нахуй. Нахуя сіз келесіз, а, блядь? Оқша үшін деп, блядь, меня айтмайсыз, нахуй. Вот нахуя сіз келесіз, мына мужик кебек, блядь. Как мужик, вот мне ответьте, блядь. Нахуя сіз келесіз, мына шолай позор, блядь, или үлесіз шунда? Әлі мына бұлар тірі қалғанлары, ладно, Аллаға шүкір, блядь. Тірі қалмағанлары, блядь. Сколько, нахуй? Уже, блядь, нахуй. Меня еще вымораживает одна вещь, блядь. Сегодня уже, блядь, 3 февраля, блядь. Постоянно, вот сегодня, да, читали тоже. 4000, нахуй, убитых, блядь. 4000 убитых. Или там 4000 убитых, нахуй. Везде эта цифра ходит, блядь. 4000, нахуй. Если вот просто вот здесь сейчас, блядь, 6 или 7 нахуй взяли. Просто в плен. С Татарстана и Башкортостана. 7, блядь. Получается, нахуй. Уже минус 7, блядь. Не умерли они, базара нет. Ну, взяли в плен. Это уже означает, нахуй, сколько это получается, человек куда-то ушло, блядь. 7 человек. Или 6, или 7, сколько они говорят, блядь.
как минимум 3 военных. Оттуда, ну, короче, 6 или 7 человек, короче, да? Ну вот. Шонардан, блядь, считайте, что, блядь, нахуй, ну, не 4000 умерло, блядь. И в то же время, нахрен, сколько в плену еще, блядь. Сколько, блядь, инвалидов. Вот. Вот вам, блядь, подсчет, блядь, там математик, калькулятор не нужен, блядь. Минимум нахрен, блядь, Башкортостаннан, блядь, ушло, блядь, нахуй 100 тысяч минимум. Вот это должны вы понять, блядь. А сдохло, ну, 100 тысяч тоже может сдохло, блядь. Мы не знаем, блядь. Может 50 тысяч сдохло. Но не 4000, блядь. Это не за 3 года, блядь. Это вот не знаю, за какой период можно сказать, блядь. Вот потому что вот надо считать его от этого, от объема призыва. Потому что контрактники не ждут апреля или там осень, весна. Они не ждут, они каждый день идут. На Хазар идут тоже контрактники, вы откуда знаете? Сейчас вот их пленят нахуй. На контракт Хабиров, там, Миниханов, блядь. Хазар уже какие-то буралар. Вы не знаете. В тот день только, помните, здесь показывали целая машина, которые не хотели ехать, блядь, везут, блядь, раненых. Вот таких дохуя. Их же не вернули домой, блядь. И внутри явно тоже из Башкортостана с Татарстаном может быть в таких местах, блядь. До хрена, короче, идут до хрена. Каждый день идут. Дохнут тоже каждый день, блядь. Разницы нет откуда. Дохнут. Со всех щелей дохнут. Вот и все, блядь. Ну вот здесь тоже вот вы закинули какую-то хрень, но я его сейчас включать даже не буду. Здесь явно кто-то сдох, и его какая-то собака или что жрет, короче, этого человека, понимаете? Собака жрет или свинья жрет, я не знаю, что жрет. Этого человека жрет, что-то жрет нахуй его, понимаете? Откусывает нахуй человека. Вы говорите, блядь, 4000, блядь. Вот, его сейчас сожрут, животные нахуй. 4001 как раз будет. Только он не вернется, вы не узнаете, где он, блядь. Шунарга дұрыс тегі хота білән санайсыз, дұрыс түгіл ол, блядь. Мына шундай санаулар. Вот насчет крымского хана. Вот, опять история. Вот я прям пиздец нахуй. Вот натыкался на такие темы, интересно, блядь. В Инстаграме, блядь. Убило меня вообще это тоже. Тут и видос есть, но в Инстаграм я сейчас не могу зайти отсюда. Самое интересное, блядь. Сейчас начну сначала, блядь. В комментарии под какое-то видео крымские... Крым Татар History. В Инстаграме можете зайти, почитать. Зульфат Хайруддинов пишет. Что не забрал-то Казань в итоге? Кайфолом было ехать, что ли, сказать, что ребята, вы свободны, черт Грозный убежал. И ему кто-то что-то отвечает. Там какой-то видос был. Крымский хан о московском князе. Что такое? Всему виной союзник Крыма Порта. И тут начинаем читать. Отвечает ему этот историк, который создал этот канал. В период правления Мехмеда и Сахиба Гирея крымское ханство достигало апогея своего могущества, достигнув максимальной экспансии в Европе, Поволжье, при Каспийском и Приаральском регионах. Это было невыгодно османскому халифату. Так в Стамбуле заговорили о смене династии. Осман на Гиреев. Причем абсолютно легитимно. Каждый последующий после Сулеймана халиф османского халифата вел неуклонно свое государство в пропасть, тянув за собой союзника Крым. Мы участвовали на всех их основных фронтах и часто неуклонно свое государство... И часто было не до Казани и Астрахани. По непроверенным данным, именно османы в сговоре с ногайскими мятежниками подло убили Мехмеда и Сахиба Гирея,
Естественно, Турецкой Республике об этом говорить невыгодно, ведь грош цена такому Турану, где брат убивает брата. Понимаете ответ это? Это ответ крымских татар. Понимаете? Мехмед Гирея ёбнули нахуй. Эти ёбаные нахуй турки, блядь. Ваши любимые турки, блядь. Понимаете? А вы туда стремитесь опять нахуй. Что, вам ошибки вам не дается, что ли, блядь? По ошибкам нельзя идти, да? Правильно. Вот и все. Вот это коротко и ясно, блядь, вот здесь вот. Что ведь грош цена такому Турана, где брат убивает брата. Получается, нахуй, уже шул вақытта, Сахиб Гарей вақытында и Астрахан хам Қазан ханлығында Турция кинула нахуй Крым ханлығын нахуй, чтобы крымский хан о московском князе, чтобы Турция не хотела ссориться с Москвой, блядь, и кинула нахуй, блядь, нахуй крымского, блядь, Сахиб Гирея, блядь. Вот и пизда, нахуй. После этого, нахуй, забыв это, нахуй, вы, как это, на жарон лезете, так говорят, да? Лезете на горячую сковороду, снова попрыгать там, нахуй, поскакать. Не могу понять вот этого, нахуй, блядь. Уже столько доказательств. Я не хотел эти доказательства искать. Я на своем принципе стою, нахуй, против Турана. Все, я это однозначно понял, нахуй, блядь. С такими пиздолизами, лицемерами нельзя жить. Я это говорил. Я даже не знал этой истории, блядь. Первый раз читаю вот. До этого, я закинул, читал. И вот второй раз читаю при вас. По идее, мне это нахуй не надо, потому что я их так и так ненавижу, нахуй. Хоть доказывай, не доказывай, я их ненавижу, блядь. Но я теперь уже начал идти, так скажем, на такую тему, что пытаюсь доказать тем, которые пытаются нас ввести по ложному пути, блядь. Создавая какой-то Туран, блядь. Кашапов, нахуй. И еще пытается он, блядь, уже надавить на тех же этих туранистов, блядь, создать, да? Габасов, Алсынов, вот этот наш мулла. Всех нахуй хотят под этот гребенку загнать. А может, они уже там были. Шундыхальдуслар, поэтому никак, нет. Лучше каждый пусть сидит у себя, как говорится, на жопе, блядь, ровно. Вот и все. Нихуй туда-сюда прыгать, блядь. Вот и все. Если Башкортостан или Татарстан захочет отделиться от этой ебучей Москвы, блядь, он должен срочно создать, как говорится, свое какое-то, так скажем, войско, блядь, бригаду какую-то, нахуй, которая пойдет против Москвы. Вот и все. Здесь вообще никаким боком Турция вообще не играет роль даже. Еще еще наш сакей рахмат айтерсыз, блядь, чтобы еще, блядь, когда вы пойдете против Москвы, допустим, да, вот захотите пойти, да, вот с нами или там сами, я не знаю, чтобы в этот момент, нахуй, Турция, нахуй, не помогала, нахуй, своими шахедами, всякой хуйней своей Москве уничтожать вас, блядь. Вот об этом еще думайте, нахрен. Понимаете? Так что, да хуя, блядь, привязок, блядь. Обольщаться тут не стоит, блядь. Вот этот тоже маленький такой абзац, но этот абзац дает о себе, о том знать, что сближение башкиртов и татар не хотят Москва. В РЖД не видят целесообразности в прямом сообщении Уфа-Казань. Запуск прямого пассажирского поезда между Уфой и Казанью экономически не оправдан. Об этом сообщил начальник Куйбышевской железной дороги филиала РЖД Вячеслав Дмитриев. Его слова приводит РБК Татарстан. В компании начальника, что поезд из столицы Башкирии до столицы соседней республики будет идти примерно 15 часов. Существующий вариант с пересадкой в Ульяновске занимает 21 час. В связи с этим железнодорожный транспорт не может конкурировать с автомобилем или авиасообщением.
В каком состоянии не может конкурировать? Вот это я не могу понять нахуй. Учитывая наличие возможности проезда на автомобильном транспорте с минимальным временем, в пути назначение поезда нецелесообразно, заявили Куйбышевской железнодороги. Понимаете? Во всем, блядь, нахуй, упирается у них, оказывается, на деньги, блядь, нахуй. А там нет такого, блядь, момента, что, блядь, нахуй, может, блядь, нахуй, человеку не хочется ехать, блядь, в автобусе, блядь, в машине или что-то. Может, ему хочется, нахуй, просто, блядь, сесть из Уфы, блядь, и до Казани, и ехать на поезде, любоваться своими территориями Башкортостана, там, Татарстана, блядь. Может, вот так хочется нам, блядь, нахуй. Нет, нам нельзя. Понимаете смысл какой, блядь, нахуй? В нашей стране, блядь, в своей, блядь, нам нельзя друг другу ездить на поезде, блядь, нахуй. Хуже, потому что Москва, оларға невыгодно екен, блядь, чтобы башкир bilan татар ездил друг другу, нахуй, блядь, на поезде, блядь. Просто хуею, блядь, нахуй. Я просто вспоминаю один момент, когда мы перестали ездить с Андижана, блядь, в Ташкент на поезде. Это было из-за того, что, блядь, там в Душанбе или где-то там, блядь, война была, блядь. Какая-то ебаная нахуй, блядь. Из-за этого закрыли эту дорогу, блядь. Потому что она вот так зигзагом шла через Таджикистан, блядь. Через Фергану, блядь. А тут нахуй, блядь, ни войны, ничего нахуй. Понимаешь ли? Экономически невыгодно, блядь. Пиздец, блядь. Просто поражаюсь. Просто поражаюсь, блядь. Вот вспомнил, блядь, чувака своего, блядь, знакомого, блядь, Хашам, блядь. Друг мой, блядь. В прошлом году отправлял, как он, блядь, там тренируется, нахуй, на войне, блядь. Хуй его, жив, не жив, неизвестно сейчас. Он где он, блядь, что он делает. Не спиздеть, блядь, вот как я в Москву приперся, с тех пор я с ним был знаком, блядь. Ну, явно, блядь, больше 10 лет, блядь. И вот этот, блядь, ушел, блядь, на войну, блядь. Не знаю. За деньги, блядь, не за деньги, нахуй. Поражаюсь, блядь, над людьми такими, нахуй. Вот его даже видео есть, блядь, на стрельбищах, нахуй. Это его стрельбище. На стрельбище. Стреляют горящими вот этими, как это, ночными патронами, блядь, которые видно, блядь. Я не знаю, блядь, нахуй. Для чего, блядь? Памятка военнослужащего. Вот такие еще, блядь, книжки дают, нахрен. Памятка военнослужащего в районе боевых действий, блядь. Поражаюсь над людьми, нахуй, блядь. Татар. Башкортостана. Вот здесь вот коротко просто прочитаю. Москва хотела депортировать чеченцев и ингушей на пустынные земли еще в 1806 году, но смогла осуществить задуманное лишь в 1944 году, оказывается. Представляете? Через 240 лет, грубо говоря. Через 240 лет это сделала. 240 лет она копила вот эту, блядь, систему, да, 240 лет, блядь. Получается, значит, если это до 1944,
плюс 94-м война, через 50 лет, да, война идет в Чечне, это уже дает 290 лет. Итог какой? Итог, что, блядь, нахуй, с 1806 года, может, еще раньше, они, получается, нахуй, ненавидели чеченцев. Понимаете? 1806 года, грубо говоря, может, еще раньше, мы не знаем, они ненавидели чеченцев. И тут вопрос возникает. Они также, наверное, ненавидели и башкиртов, и татар, и бурятов, и всех остальных. Изначально. Как они вот захватили Казань в 1552 году, с тех пор они, по сути, нас ненавидели. Просто нахуй. Это как бы ожидают момента, что ли, или ждали момента что-то делать с нами, нахуй. Пару раз голодомор сделали, нахуй. Там, да, ну, короче, разные как эксперименты проводили над нами, блядь. Разные, блядь. Война, туда-сюда, нахуй, туда пошли, сюда пошли, нахуй. Вот это. Все издевки, блядь. Ну, и думайте после этого, что, блядь, если вот эти издевки проходили в течение этих 500 лет, нахуй, и мы не можем этого понять, ну, что-то, блядь, я думаю, что-то у нас в голове куку, блядь, или что, я не знаю, блядь. У них эта доктрина, блядь, нахуй, написана, вот, даже на чеченцев, 240 лет. Сейчас уже, ну, 290 лет, да? 300 лет, грубо говоря, блядь. 300 лет, как они, кстати, чеченцы тоже говорили, что они воюют с русскими 300 лет. Если чеченцы воюют 300 лет, а мы-то что, блядь? Мы-то 500 лет нахуй, блядь, воюем, блядь. Казань-то 1500, в 52-м она пала, блядь. Вот где ошибка, блядь. Понимаете? Получается, она, так скажем, столетиями она, ну, так скажем, не меняет поставленные, нахуй, допустим, даже вот здесь 1806 года задачу, не меняет столетиями и дает эту доктрину свою всем, кто приходит в московский Кремль. Получается, значит, нахуй, архив их то ли не уничтожается, то ли, блядь, им задается эта задача, блядь, каждому поколению. Я не знаю, блядь, как это, блядь, объяснить можно. Вот и все. Потому что оно не может быть по-другому, нахуй, что-то. Почему у всех одна и та же, блядь, болезнь, нахуй, блядь, одинаковая, нахуй. Потому что в 1806 же явно не был дядя Путина там, блядь. Путин-то вот только пришел 25 лет назад. А там 200 лет. Минус. Хрень какая-то, блядь. Так. Видео в Швеции: застрелили мужчину, который несколько раз сжигал Коран. Очередное полено брошено в печь. Не полено даже, а был такой огроменный сучок. И такая занозинка от иракской березинки. Да, в натуре вот этого черта, который, помните, в прошлом году сжигал этот Коран. А он, говорят, несколько раз сжигал, блядь, этого долбоеба, который в Швеции, помните, в прошлом году тоже делал. Его как бы кто-то застрелил, блядь. Удивительно, нахуй. Что удивительная тема. Бывает такое, что ли? Кто же его шлепнул, блядь? Так, вот здесь Мурат Номат вот этот пишет, который Ишмурат Хазрат. Часто мусульмане начинают ломать голову. Почему? А почему чеченцы более религиозны, а башкиры не очень? А у татар как с исламом и т.д. Конечно, в первую очередь ответственен весь народ, но и от уровня исламизированности главного ставленника тоже многое зависит. Вот, например, Хабирову важнее уходорябящая борьба, чем религия понимания.
Ну, значит, мечеть будет стоять гнить и ронять купола, а дворец борьбы за 10 миллиардов. Пожалуйста. А башкирам остается лишь любоваться в Инстаграме на мечеть сердца Чечни. Хотя сейчас Инстаграм тоже отняли. Примечательно также количество упоминаний слова «религия» на телеграм-каналах ставленников. У Кадырова 165, а у Хабирова 9. Из них сколько-то о важности религии на СВО. Миниханов Абзы совсем удивил. Слушай, только 2 раза религия показывает. Ради ты даже не представляешь, насколько тебя и твоих подручных ненавидят башкиры. Ни одному ставленнику не посвящали столько стихов проклятий, сколько тебе. Уж поверь, мы-то, в отличие от тебя, читаем Башкорса. Да, натуре, блядь. Ну да. Натуре, блядь. Да, Хабиров уже, блядь, вот так поздравлял, блядь. Говорил, с Рождеством мира и добра, блядь, он говорил, блядь. Его жена пришла в церковь, я вот типа ее жду здесь. Она в церкви, блядь. Этот ташак, блядь, не был ни разу в мечети, блядь, нахуй. А тут получается Кадыров. Ну, это и есть, означает то, что, блин, на Кавказе, на самом деле, там с исламом, с этим, как бы, так, более-менее лучше, чем у нас. Потому что Башкортостан, Татарстан, вот порой, блядь, и вот это и есть, наверное, та вещь, блядь, что больно сильно, нахуй, блядь, нахуй, татар, блядь, башкортлар подружились с узкожопами, блядь. Очень сильно подружились. Вот и все, блядь. И поэтому, как бы, тут еще один такой минус есть наш, что башкорт, блядь, татарны, урыслар не признают даже, блядь. Не признают даже, что башкорт, блядь, татар может что-то сделать русским. А Кавказдан шиклянелер, а бездан шиклянмилер. Понимаете смысл? Потому что мы дали слабинку. Пиздец просто. Ну вот, да, вот сегодня как раз рассказывал, вот. Вот эти, блядь, нахуй хуи, которые, нахуй, стреляют в школе, блядь, учатся стрелять в школе учатся стрелять, блядь, уроды. Российские школьники учатся стрелять под баннером с буквой «З», фотографии. О, заебись, нахуй. Красноярском крае, Дивногорский. С детства в голову вдалбливают, что война это нормально, чтобы дети тоже считали это нормальной, привыкали жить в военной обстановке и не боялись погибнуть за свою страну. Но тут я еще добавлю, хуйня это все. Потом они приходят, как тот, блядь, этот, один наш, сидит татарин тоже, блядь, нахуй, ебанутый, который убил, нахуй, детей, всех, нахуй, заебенил. Как его звали, блядь? Хуй его, блядь. Который заебенил детей и сидит он, нахуй, блядь, теперь. Вот так будет потом, блядь. Вот так, побольше учите, нахуй, стрелять туда-сюда. Потом они будут, нахуй, приносить, нахуй, ружья, ножи, блядь, и будет хуярить всех в школе, блядь, в садике, везде, блядь, нахуй. Вот, заебись, нахуй. Преждевременные, нахуй, маньяческие, нахуй, действия. Преждевременные. Вот опять иммигранты. Эксперт. В этом году Россию может покинуть 1 миллион трудовых мигрантов. В России может произойти отток трудовых мигрантов. Сейчас мигранты надеются на вознаграждение в 1147 тысяч рублей. Если их ожидания не будут оправданы, часть из них может покинуть РФ в поисках более выгодных условий труда. Об этом газета.ру рассказал эксперт по миграционной повестке и найму персонала, директор платформы Мигрант Сервис Андрей Кладов. Само собой, нахуй. Само собой. Вот, мы здесь предлагаем как раз в Германии такую хрень. Самая хреновая работа, говорит, 50-70.
евро в день. Это, грубо говоря, короче говоря, 10 евро в час. И здесь то же самое, блин. 10 евро в час. Везде 10 евро в час, нету ниже. Может, если кто-то там к туркам попадешь, они наебут, да. Вот они платят пиздец. 40-60 евро платят турки, пидорасы. Все нормальные люди платят нахуй по 80, а турки платят 40-60. Вот такая хуйня. В Татарстане крупная утечка нефтепродуктов. 27 января компания АО «Транснефть» Прикамье сообщила, что на участке магистрального нефтепровода Калтасы-Куйбышев в Лениногорском районе упало давление. Роспотребнадзор сообщил об утечке только сегодня, заявив, что площадь загрязнения в Лениногорском районе составила 2000 квадратных метров. Ну заебись нахуй. Еще засрут нахуй Татарстан нефтью, блять, нахуй. Заебись. Качайте, качайте больше нахуй. Тоже. Россия предложила оплатить восстановление Сирии, чтобы сохранить военные базы. Заебись, да, ведь живут нахуй. А чё, блядь? Ну да, надо же сохранить военные базы в Сирии, блядь, нахуй. А Донбасс уже восстановить и восстановили, и россиянам обеспечить достойную жизнь. Ну да. Все восстановили, блядь. Суджу забрали, блядь. Все, класс. Вот это меня убило. Анонимно, пожалуйста. Мобилизация. Муж собрался подписывать контракт с МО. Подскажите, будут ли мне положены выплаты в случае его гибели, если я уже получала их за первого мужа в 22 году? Понимаете? Охуенно. Узкожопые бабы научились уже бабки делать нахуй. Каждый год женятся. А тут думаю нахуй, блядь. Что-то я не могу себе, блядь, найти нормальную девушку, блядь. Вот они что ищут нахуй. Ищут нахуй новобранцев, блядь, нахуй, которые собрались ехать на войну, блядь, нахуй. И потом ждут ихних весточек, нахуй, что он сдох, туды-сюды. А потом через какое-то время сидят, ноют, нахуй. Ушел муж, сдох, но ей нихуя никто не выплатил. Вот и все. Россиянки научились монетизировать гибель мужей с помощью СВО. Ну да, еще задайте нахуй вопрос такой GPT, нахуй, чат GPT задавайте вопрос такой, блядь. Когда жениться, какое время, туда-сюда, блядь, чтобы получить прибыль нахуй. Тут прикол, это в ТикТоке, блядь, комментарий. Мошиашвили Мираби депортировать, пока они туннели не начали рыть в Берлине. Всех депортировать нелегалов от этого видоса. И потом ему отвечает: что вы тут пишете? Если люди протестуют, то нужно их отштрафовать или депортировать. Если депортировать, то в первую очередь вас всех собрать в одну коробку и прямо к Путину. И ответили, блядь. Сори, спать охота. Вот, из вальсы Шуберта и вкус французской булки. Вот как бурлаки, блядь, на Волге, блядь. Просто я поражаюсь, нахуй. Бурлаки на Волге, блядь. Бабушки, какие-то женщины, нахуй, привязанные, блядь, какой-то хуйней, блядь. И первое у них тянет, блядь. Других, что ли, я не знаю, блядь, что они тянут, нахуй. И там, главное, мужик, блядь, надзиратель. А эти бурлаки на Волге, блядь. Женщины, блядь. Петр III ничего не хотел менять в отношении между господами и крепостными. Таким образом, крепостной делался полным холопом своего господина, то есть переходил в исключительно безгласную собственность помещика. С тех пор разница
между русским крепостным и римским рабом делалась незначительной. Римское рабовладелец мог казнить раба по собственному усмотрению. Русский помещик был лишен этой привилегии по закону, но разве не было злоупотребления в этом отношении? И разве помещик тысячами косвенных способов не мог добиться осуществления своих желаний при безгласности несчастной крепостной массы? Литвинов. История крепостного права. Вот так вот. Короче, тугандар, будем, наверное, завязывать. Ну вот, еще один момент. Ну тут люди валяются. Кто-то снимает, ну, на полу. Народу дохуя. Еще раненые военные показали обстановку в госпитале. В госпитале в Токмаке, Запорожской области. Раненые военные лежат на полу и не могут получить медицинской помощи. Страшная картина реальности. Войны власти обещают миллионы, а по итогу солдат лежит забинтованный на полу. Само собой, нахуй. Вы биомусор, нахуй. Вы нахуй кому нужно, блядь, нахуй. Вы просто, как говорится, идете на утилизацию. И вот здесь еще, блядь, к ним так относятся хуже, чем к собакам. Какого-то хуя привязали к наручникам. Он вот так спит непонятным образом. Ноги свесив. Вот так они спят. К ним так относятся хуже, чем с собаками. В Кемеровской области разбили палаточный городок, в котором насильно держат больше 1000 раненых и ушедших самоволку военных, пишет Астра. Лагеря формируют так называемый полк штрафников из провинившихся для отправки прямиком на фронт. По словам военных, им не разрешают пользоваться телефонами и выходить за территорию, а за провинности их избивают. Следующую партию обещали отправить на войну уже на днях. Нас повезут под конвоем, как скот. Некоторые уже уехали еще в ноябре. Была первая отправка на Курск, а кто-то уже убитый, рассказал один из военных. Ну, заебись, да? Военных из штрафных держат по 30 человек на 10 квадратметров без еды и воды, выпускают в туалет раз в день и заставляют спать на голом полу. Также военным оформляют новые личные дела, но документы на руки не дают. Иногда раненые умирают прямо на полигоне. Пиздец. Одного вывели со строя, у него все документы были, что ему нужна госпитализация. В этот же день этот человек умер. Как сказали медики, при прохождении полосы разведчика у него случился приступ эпилепсии. Пока его выносили, у него сердце остановилось, говорит один из военных. Вот так вот. Охуенно. Супруга одного из военных рассказала, что ее муж похудел на 15 килограмм, так как мужчин кормят раз в сутки, а любое слово против командования может стоить жизни. Им нельзя ничего сказать против, потому что ты автоматически становишься штурмовиком. Я боюсь за его жизнь. Они там все битые, перебитые, они не против служить, но как люди, а к ним там относятся хуже, чем к собакам, говорит супруга военного. Ну, собаки, собачья жизнь, нахуй. Чё поделаешь, нахуй. Все манкурты, как говорится, это рабы своих хозяев, ну, будете дохнуть вот так, как собаки, нахуй. Чё поделаешь, блядь. Это ваша судьба. Так вот. Ну вот здесь тоже вот учат, блядь, детей стрелять, нахуй. Вот это я видел, блядь. Значит, да. Ай, блядь, Угледар по версии РФ освобожденный. Вот это убило меня. Угледар, блядь. Полностью, блядь. Как будто, блядь, этот какой-то Counter-Strike играю, блядь, нахуй. Смотря на него, блядь. Страшный, блядь. Как будто это какой-то, не знаю, блядь. Игра, блядь, какой-то. Ну все, там пиздец, все, блядь, нахуй. Пола нету, потолка нету, нахуй, там. Он на каком этаже, главный, блядь, залез, блядь, как он залез туда. Там, пиздец, дырки.
Охренеть, блядь. Военный суд приговорил к 7 годам заключения жителя Бурятии за перевод 500 рублей РДК и поддержку Легиона Свобод на России в соцсетях. Алексей Бадмаев из Улан-Удэ первые 2,5 года заключения он проведет в тюрьме, остальной срок в колонии строгого режима. Пиздец, блядь. 7 лет, блядь, за 500 рублей. 7 лет за 500 рублей, блядь. Это просто ужас. Короче, туганлар, закрываемся, наверное, блин. 6:20 меня уже начало рубить конкретно, блин. Будем этот, наверное, жолбабыз, туганлар. 11 киши утра. Бүгін все-таки у вас этот понедельник, уже рабочий день у вас. Тут новостей не закончится, тут до хрена. Будем это закрываться, потому что этот... Интернет у меня, блядь, не свойский пока. Этот... А, Ника, ты тут? Ладно, давай, спокойной ночи всем. Я тоже лягу, потому меня уже рубит жестко. Короче, меня уже, как говорится, вот так. У нас, что, сейчас что, -5 показывает? Нихуя похолодало, что ли? Охуеть, ну-ка. Ой, ебанутые, нахуй. Трубы вырубили, блядь. Да, доброго ранку, блядь. А мне чушка отбой, нахуй, надо. Кстати, сегодня мне надо, да, не проебать вспышку. Сходить за этот интернет, нахуй. Время закидывать бабки. Ну, оплата только будет проходить 5 числа, блядь. Ну, завтра ночью. Вроде бы. 4 или сегодня что, 3, да. Короче, этот... Новостей до хрена, надо каждый день стрим делать, блядь. Интернет не хватает у меня, говорю, что, блядь. Вот сейчас посмотрим, сколько сожрало вот за этот интернет, блин. Считай, блядь. Сегодня один телефон только у меня. Ну ладно, спокойной ночи всем. Доброе утро. Гутен Морген. Гутен Абенд. Гудбай. Все, рахмат.